Ну что, коллеги, еще раз здравствуйте. Нам очень приятно сегодня открыть наш конкурс еще раз, уже в стенах Коми-Республиканского института развития образования. Мы начинаем наш конкурс таким серьезным, наверное, конкурсным испытанием, потому что он называется «Моя педагогическая находка». И название уже нас ко многому обязывает. Разрешите, коллеги, еще раз вас поздравить с таким интересным для вас событием, значимым, наверное, событием для всех и для нас в том числе, в рамках столетия нашей республики. Да, вот мы проводим такой интересный конкурс «Воспитатель года», который непосредственно направлен на то, чтобы каждый участник мог свой профессионализм здесь нам продемонстрировать, всем нам, всему профессиональному сообществу. И, конечно, конкурс, как вы все понимаете, имеет некоторые соревновательные моменты, да? Но, тем не менее, уже много говорили на открытии, что вы уже лучшие, вы представляете свой муниципалитет, и это очень важно для всех, для нас. Уважаемые коллеги, прошу вас еще раз аплодисментами открыть наш конкурс. Спасибо большое. Уже в такой вот тесной обстановке, потому что начало – это самое главное. Какой тон мы зададим, да, так мы и будем с вами, как говорится, участвовать в конкурсе. Разрешите еще раз мне, несмотря ни на что, представить всех членов жюри, потому что некоторые сегодня просто не смогли быть на открытии, поэтому я представляю членов жюри. Итак, Татьяна Александровна Мартынчук, заместитель директора по учебно-производственной работе Сыктывкарский педагогический колледж имени Кураторова. Угу. Спасибо. Елена Леонидовна Егорова, заведующий кафедрой начального дошкольного образования Сыктывкарского государственного университета имени Петерима Сорокина. Екатерина Михайловна Костина, педагог-психолог, детский сад номер 8 села Вильгород Сыктывдинского района. Татьяна Валерьяновна Хабарова, заведующий кафедрой дошкольного дополнительного специального инклюзивного образования Коми-Республиканского института развития образования. Юлия Владимировна Карманова, методист Центра развития общего образования, социализации и воспитания личности Коми-Республиканского института развития образования. Очень кратко, коллеги, да, вы, надеюсь, вы на меня не обидитесь. Ну и я, Светлана Николаевна, председатель жюри, проректор Коми-Республиканского института развития образования. Уважаемые коллеги, мы начинаем наше первое конкурсное испытание. Всем уже по названию понятно, какова его цель. Да? Все мы прекрасно понимаем, что находка – это не что иное, как новизна какая-то, да? Вот в рамках деятельности, профессиональной деятельности, которую вы можете продемонстрировать. Самая важная задача, конечно, здесь отразить вот ту глубину, ту содержательную линию, да, ту инновационность, которую вы будете представлять. Уважаемые коллеги, обращаюсь еще к вам с точки зрения организационных моментов. Мы соблюдаем требования Рособорнадзора, да, мы все в масочках. Понятно, что дышать очень трудно иногда, безусловно, в рамках большого скопления людей мы иногда можем их снимать, да, но тем не менее, когда мы выходим в детский сад, это обязательно, вы должны это понимать. Когда мы выходим на большие массовые мероприятия, тоже мы это соблюдаем. Организационно мы почаще будем делать перерывы для того, чтобы, да, немножко проветривать. То есть все наши требования, вернее, требования Рособорнадзора мы будем соблюдать. Поэтому я думаю, что и вы вместе с нами придержитесь этого же мнения, да, и этих условий. Большое вам спасибо. И разрешите мне представить Ирину Ивановну Туркину, музыкального руководителя муниципального детского сада номер 2 общеразвивающего вида села Кайгородок с темой использования элементов оргпедагогики в образовательной области художественно-эстетическое развитие. Пожалуйста, Ирина Ивановна. Добрый день еще раз, уважаемые коллеги и члены жюри. Меня зовут Туркина Ирина Ивановна. Я работаю музыкальным руководителем в муниципальном автономном дошкольном образовательном учреждении детский сад номер 2 общеразвивающего вида села Кайгородок. Позвольте представить вашему вниманию мою педагогическую находку. Использование элементов оргпедагогики в художественно-эстетическом развитии детей дошкольного возраста.
Художественное эстетическое воспитание является неотъемлемой частью духовного мира, нравственного облика, творческого мышления современного человека. Одним из средств художественно-эстетического развития в условиях дошкольной образовательной организации становится приобщение детей дошкольного возраста к музыке. Это способствует развитию ребенка способности замечать красоту окружающего мира, любить искусство и быть к нему причастным. Значимость музыкального развития детей в дошкольном возрасте обозначена в федеральном государственном стандарте дошкольного образования, согласно которому музыкальное воспитание является частью художественного развития и направлено на формирование эстетического идеала, художественного вкуса и способности к творчеству. Однако практика показывает, что уровень развития музыкально-творческих способностей порой оставляет желать лучшего. При этом дети могут не испытывать удовольствия от встреч с музыкой. Это может привести не только к снижению уровня развития музыкальных способностей, но и отразиться на изменении эмоционального благополучия ребенка, снижении в проявлении инициативы и самостоятельности дошкольников. Основными причинами сложившейся ситуации могут быть использование в профессиональной практике преимущественно репродуктивных образцов деятельности, забывая о реализации возможности проявления творческого начала в игре, в словах, в движении, без выстраивания взаимодействия с иными видами деятельности. Среди различных способов деятельности выделяется так называемый Орф-подход, разработанный немецким композитором и музыкальным педагогом Карлом Орфом, в основе которого лежит познание ребенка музыку через взаимодействие речи, движения, музыки, импровизации. Эта креативная педагогика позволяет развивать не только музыкальные двигательные способности детей, но и полноценно развивать ребенка как личность, раскрывать его внутренний потенциал. Орф-подход – один из немногих, который максимально использует возможности погружения ребенка в коллективное творчество. Считаем, что включение каждого ребенка на музыкальных занятиях в творческую деятельность, основанную на единстве взаимосвязи музыки, речи, движения, импровизации, сохранит эмоциональное благополучие ребенка, удовлетворит его потребность в самовыражении, обеспечивает развитие таких музыкальных способностей, как ладовое чувство, музыкальный слух, чувство ритма. При проведении музыкальных занятий используются приемы, которые предполагают интеграцию различных видов деятельности, основные из которых вы сейчас видите на слайде. Так, например, прием звучащие жесты, ритмические игры связаны с использованием звуков, которые рождаются из хлопков, притопов, щелчков, шлепков, которые можно определенным образом встроить в музыкальное произведение. Эти приемы способствуют развитию чувства ритма у детей. Ребенок может участвовать в создании и в выборе того или иного своего звучащего жеста. Приемы игры с музыкальными инструментами, музыкально-двигательные упражнения способствуют формированию музыкального слуха. Эти виды деятельности совершенствуют ранее приобретенные на музыкальной деятельности навыки владения темпом, динамикой, ритмом. Дети учатся взаимодействовать между собой, и легко развивается чувство ансамбля. Такие приемы, как поэтическое музицирование и озвучивание картины, способствуют развитию ладового чувства, которое развивается через восприятие музыки, через эмоциональные переживания ребенка, отзывчивость и прочувствованное восприятие. Каждый прием предполагает определенное пространство для детской инициативы и творчества, в котором ребенок может побывать в разных позициях. Он может попробовать себя в роли актера, танцора, музыканта и даже композитора. Тем самым он расширяет, обогащает свой опыт, свою собственную деятельность. Применение Орф-приемов в работе с детьми дошкольного возраста можно начинать уже с первой группы раннего возраста.
Сейчас мне бы хотелось, чтобы вы обратили внимание на слайд. Мне хочется показать вам некоторые приемы на фотографиях, которые мы используем на музыкальной деятельности в нашем детском саду. Это такие приемы, как звучащие жесты, речевые упражнения, музыкально-двигательные упражнения, ритмическая разминка, игры с детскими музыкальными инструментами, речевая диалогическая игра, двигательно-активная игра, поэтическое музицирование, игровая песня, элементарный музыкальный театр. Сейчас на слайде вы видите приемы, которые используются в том или ином возрасте. Постепенно все приемы, элементы, они усложняются. Включаются новые элементы, новые приемы, ставятся новые задачи в соответствии с возрастными особенностями детей и уровнем усвоения новых приемов. Выбирая различные приемы для раскрытия той или иной темы, можно получить совершенно уникальное занятие, которое может быть направлено на познание этнокультурных особенностей коми-народа, отношений, социальных отношений, особенностей природы. При этом, исходя из разных потребностей обучающихся для разных групп детей одного возраста, могут быть проведены занятия, не похожие друг на друга. Уважаемые коллеги, я бы хотела задать вам вопрос. Ответьте, пожалуйста, как вы считаете, элементы оргпедагогики ограничиваются лишь использованием на музыкальной деятельности или его можно использовать и в других областях деятельности? Как вы считаете? Везде. Ну, скажите, например, в какой образовательной области мы можем использовать? Речевое. Конечно. Да, еще есть варианты. Да, физическое, конечно. Молодцы, я с вами полностью соглашусь, вы все верно сказали. Речевое развитие. Например, мы можем взять, подобрать музыку к стихотворению, к тексту, картине или наоборот. В рамках образовательной области познавательное развитие мы можем через знакомство игры на детских музыкальных инструментах, взять звучащие жесты. В рамках образовательной области социально-коммуникативное развитие через использование приема элементарный музыкальный театр, также звучащие жесты, ритмическую игру. В рамках образовательной области физическое развитие через ритмическую разминку, ритмические игры и музыкально-двигательные упражнения. Думаю, все со мной согласятся, что данный подход работает относительно как обычных детей, так и детей с особыми потребностями. Вы согласны со мной? Да. Важно суметь точно подобрать приемы работы с разными категориями детей. И хочется отметить и то, что использование оргпедагогики сопряжено с проведением определенной работы с родителями, связанной с пониманием особенностей рассматриваемых приемов и их целевой направленности, возможностями использования в условиях семейного воспитания, приобретением опыта использования некоторых приемов в совместной деятельности. Что же получают ребята от такого игрового общения? Плюсов очень много. Ну, во-первых, развитие художественно-эстетических умений по образовательной области, музыкальная деятельность, достижение которых определено основной образовательной программой дошкольного учреждения. Во-вторых, это игровой тип общения, это групповые игры, коллективные, куда принимаются все дети без исключения, независимо от их умений, навыков, музыкальных способностей. В-третьих, один и тот же игровой прием мы можем использовать на различных категориях детей с 2 до 7 лет. В-четвертых, наша излюбленная форма работы круг, в котором каждый ребенок может быть в роли ведущего друг за другом по кругу. В-пятых, это развитие способностей детей идет от простого к сложному. То есть мы можем
приемы постепенно усложнять. Таким образом, реализация музыкальных занятий с использованием приемов оргпедагогики через включение каждого ребенка в творческую деятельность, основанную на единстве взаимосвязи музыки, речи, движения, импровизации, сохранит эмоциональное благополучие ребенка, обеспечит развитие музыкальных способностей. Сейчас мне бы хотелось представить вашему вниманию фрагменты музыкально-игровых упражнений с использованием приемов элементов оргпедагогики. Сейчас также мне бы хотелось показать музыкально-двигательную импровизацию. И хочется отметить, что музыкально-двигательную импровизацию придумали сами дети. Мы предложили им несколько вариантов коми-народной музыки. Они выбрали, под которые они бы хотели танцевать. Мы им предложили, с чем бы вы хотели танцевать. Мы им предложили султанчики, платочки, и ленточки. Девочки выбрали ленточки. Далее у нас следующее, то, что было, каждый из них придумывал какие-то свои движения. Мы им предложили придумать движение к танцу. Они придумывали свои упражнения, элементы, и мы все это скомпоновали, и у нас получился танец. И с этим танцем мы выступали на нашем муниципалитете на конкурсе «Ышка-мошка». И вот что у нас получилось. Даже если ребенок, повзрослев, он не станет ни музыкантом, ни артистом, ни даже композитором, он все равно, когда повзрослеет, он сможет отличать хорошую музыку. Я бы не сказала от плохой, но не от очень хорошей музыки. Уметь слышать и быть хорошим слушателем, уметь чувствовать ритм жизни, понимать окружающий мир
опыт другого человека и просто любить то, что он делает. А разве этого мало? Спасибо за внимание. Пожалуйста, задавайте свои вопросы. Спасибо большое, Ирина Ивановна. Да. Какие вопросы, пожалуйста, у членов жюри могут быть? Ой, у меня очень много вопросов. Можно я на правах председателя? Ну, во-первых, Ирина Ивановна, вы берете оргпедагогику, в общем-то, ну, всем известную, будем так говорить, да? Так все-таки оргпедагогика или оргподход? Не совсем понятно было. И в чем разница, и в чем сущность? Ну да, ну вот вы же как бы называете оргпедагогика. Одно и то же. Хорошо, спасибо. И еще назовите вот концептуальную идею оргпедагогики, наверное. Хорошо, тогда вот мы просмотрели видео. Чем же обычный вот этот танец, который вы представили, вот он какие-то специфичные черты орфа, концепции орфа имеет? Вот. Взяли ленточки, как бы... Да, микрофон лучше. Дети сами придумали этот танец. У них стоял перед ними выбор, то есть они выбирали. Они выбрали музыку, они выбрали с чем танцевать. Они придумывали сами эти движения. И в этом, я думаю, тоже вот отличается оргподход, то есть движение, выбор движений под музыку. Импровизация, импровизация. Хорошо, спасибо. Еще у меня такой вопрос. Вот вы показали нам приемы, которые используются с детьми старшего и старшей группы, и как бы подготовительной группы, то есть 5-го года жизни и 6-го года жизни, да, 6-7 года жизни. Вот скажите, в 6-7 году жизни у нас идет, сейчас скажу, инструментально-исполнительская игра и какой-то элементарный театр, да? Элементарный музыкальный театр. А вот поэтическое музицирование, оно как-то идет с детьми помладше. Почему? Ну, потому что мы можем, например, уже, если возьмем, например, среднюю группу, мы можем уже озвучить, например, какой-то маленький стишок с помощью музыкальных инструментов. Карл Орф говорил о том, что речь — это не самое главное в музицировании, да? Все-таки творчество детей, связанное с проникновением музыки во внутренний мир ребенка, да, это более момент важный. Да. Понятно. И еще у меня последний вопрос, и сейчас передам слово своим коллегам. А почему вы сравниваете в диаграммах детей старшего дошкольного возраста и подготовительных детей и называете все это развитием способностей? Я могу вернуться к диаграмме? Да, конечно. Да? Вот к этой диаграмме, потому что там тоже была диаграмма. В этой диаграмме я хотела показать, как развиваются способности детей уже с элементами оргпедагогики, с включением элементов оргпедагогики на музыкальной деятельности. Я взяла здесь одну группу, я не сравнивала старшие и подготовительные. Здесь идет одна группа, то есть в 2020 старшей группе, и вот уже эти дети сейчас будут выпускаться. То есть я хотела на графике показать, как у них развиваются вот эти музыкальные способности в 20-м и в 20. А вам не кажется, что это как бы естественное развитие ребенка, да? По большому-то счету он же растет, развивается, в том числе и вы знаете, вот до этого у меня, как сказать, вот была еще диагностика, да, которая ранее. Можно я ее покажу? Здесь я хотела показать тоже вот на этой группе, как они развивались с первой младшей группы. Здесь я не включала элементы оргпедагогики на данной диаграмме. Я проанализировала свою работу и поняла, что мне нужно найти новые приемы, какие-то подходы, чтобы стало более интереснее, детям было на занятиях.
И вот потом, когда я уже начала использовать элементы оргпедагогики, вот на другом слайде я хотела показать, вот как произошло развитие уже в старшей подготовительной группе. Причем здесь Родынова? Ну хорошо. Коллеги, вопросы, пожалуйста, еще. Ирина Ивановна, здравствуйте. Здравствуйте. И спасибо вам большое за выступление. Я вот тоже, Светлана Николаевна немножко опередила мой вопрос. Ольга Петровна Родынова со своей программой «Музыкальные шедевры». И Татьяна Эдуардовна Тютюнникова, да, у которой лежит в основе методика Карла Орфа, да? Вот, все-таки давайте мы, наверное, вот как-то это разграничим, потому что это два совершенно разных педагога, две совершенно разные программы. Вот вы поясните, пожалуйста, вы диагностику берете у Родыновой Ольги Петровны, да? Вот. А в основе всей вашей деятельности лежит все-таки методика Тютюнниковой, да? Правильно я понимаю? Честно, нет. Нет, да? То есть у вас Нет. такой симбиоз получился? Просто, может быть, так получилось у меня, я даже вот сейчас сказать не могу. Может быть, на самом деле так у меня получилось просто, но мне вот хотелось, чтобы вот эту диагностику вот выразить, показать вам именно на одной группе, вот как вот произошло это развитие. Да, диагностика и методика Родыновой Ольги Петровны, конечно, она давно известна. Да, да. Вот. А оргпедагогика, кстати, вот еще, да, Ирина Ивановна, оргпедагогика, вы когда пишете, это же не аббревиатура, это фамилия педагога. Да? Ну, нет, это может быть, конечно, такой момент. Нет, я себе это возьму на заметку, спасибо. Да, да, то есть даже если как бы смотреть у Тютюнниковой Татьяны Эдуардовны, да, они, конечно, рассматривают действительно как подходы, да, больше как подходы. Вот. Меня вот немножечко смутило то, что как-то вот вы сумели объединить это все. Такой, знаете, извините за такое слово, какой-то вот винегрет немножечко получился, да, у нас. Да. Вот. Плюс вы еще получилось у вас вложить сюда и этнокультурную составляющую, и шумовые музыкальные инструменты. Да, мне вот все нравится, понимаете, и детям вот тоже все нравится. И хочется и в слушании немножко, не просто сидеть, слушать музыку, а подвигаться, чтобы симпровизировали эту музыку, прочувствовали движением тела, например. В пении не просто стоять, например, петь песню, а тоже, чтобы было с движением, чтобы раскрывались дети. И вот, может быть, на самом деле я слишком многое взяла, но вот хочется вот по чуть-чуть вот это. Ясно, я поняла вас. Все, спасибо. Спасибо. Ирина Ивановна, у меня вот такой вопрос. У вас прозвучала такая фраза: «Не все дети проявляют интерес к музыке». Я всю жизнь считала, и работая с дошкольниками, видя их, считаю, что дети дошкольного возраста, наоборот, всегда проявляют интерес к музыке. Вот как вы отмечали, что дети не проявляют интерес к музыке? Вы знаете, у меня было... И какие причины, на ваш взгляд, этого? На самом деле, вот у меня на моей практике было несколько случаев, которые вообще не интересовались музыкой. На самом деле было такое. У меня даже были дети, которые могли сидеть год, два, понимаете, вот правда. И я тогда вот начала анализировать, да, что-то надо менять. Потому что такого, не должно быть, понимаете? То есть, как я могу, например, привлечь сейчас, да, этого ребенка? Например, мы играем на музыкальных инструментах. Если он не хочет, я могу предложить ему роль дирижера, например. Я могу ему предложить, может быть, вот те же звучащие жесты. Как бы он, чтобы показал, а мы попробуем как-то это изобразить, отображать с помощью музыкальных инструментов. То есть я теперь уже могу брать конкретные приемы. И вот думаю, мне помогает именно педагогика Карла Орфа. Просто понимаете, вот можно я еще, скажу? Я когда начала вот анализировать опыт своей работы, я начала как бы в игровой форме вот проводить свои музыкальные занятия и думала, то, что может быть где-то есть все-таки вот похожее что-то, вот где-то методики, где можно применять вот как-то в игровой форме такое. И я нашла вот именно, что вот Орф педагогику. То, что вот есть схожесть какая-то, то, что вот хочу я, и нашла Орф педагогики, и вот как-то...
Ирина Ивановна, да, добрый день. Ну, во-первых, вам большое спасибо за ваш такой артистизм, Спасибо и за неравнодушное такое отношение, наверное, к тому, что вы делаете на своем уровне, в своем детском саду, в своем муниципальном образовании. Ирина Ивановна, у нас мероприятие называется «Моя педагогическая находка». Вот сейчас как бы немножечко оборачиваясь назад, вот в чем ваша педагогическая находка в рамках этой темы? Ну, мне кажется, то, что я вот когда начала искать приемы, какие-то методы вот использования, я думаю то, что когда я столкнулась с оргпедагогикой, вот это для меня и стало находкой, то, что, ага, так вот же, что я хотела, понимаете? То есть это то, что, ну, как бы, я уже начала его применять, но, может быть, не так, конечно. Хорошо, я поняла. Как давно вы, ну, так сказать, увлеклись этим подходом? Ну, буквально, наверное, года 2, я бы так сказала. До этого у меня все вот так вот, ну, размыто как бы было. Хорошо, искренне тогда желаем вам находить что-то свое в этом подходе, либо в педагогике, которая целиком, наверное, полностью она погрузит вас в такой очень интересный мир детский. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо большое, Ирина Ивановна. Екатерину Викторовну Станкевич, воспитателя детского сада номер 12 города Усинска, с темой «Кулинарная мастерская. Позитивная социализация». Поприветствуем еще раз. Да? Добрый день, уважаемые члены жюри, коллеги. Итак, моя педагогическая находка называется «Кулинарная мастерская. Позитивная социализация». Многочисленные наблюдения показывают, что ребенок чаще всего делает то, что ему очень нравится, что вызывает у него положительные эмоции и доставляет большое удовольствие. Поэтому детская деятельность должна строиться на интересах детей, на поддержании их инициативы, а также на взаимодействии всех участников образовательного процесса. Дети любознательны. Столько всего нужно узнать, попробовать. Кулинарная мастерская – нестандартное мероприятие, которое заинтересует детей абсолютно любого возраста. При его подготовке нужно продумать очень многое. Это интересная тематика и доступные рецепты, увлеченность каждого ребенка, правильная форма одежды, качественные продукты. Многие мальчики и девочки часто крутятся на кухне и стараются помочь своим родителям. А вспомните себя маленькими. Как хотелось помочь маме раскатать тесто или слепить пирожок. Шутка ли? Стоит немного поколдовать, и у вас получится удивительное блюдо. Как же возникла идея кулинарной мастерской? Мы с ребятами готовились к празднику пирогов. Ребята совместно с родителями приносили домашние рецепты пирогов с осенними дарами. Наш выбор пал на шарлотку, и завертелась работа в группе. Конечно, пекли мы пирог у нас на пищеблоке, в настоящей духовке. И дети засыпали меня просьбами: а можно мы еще что-то сделаем? Какой-то салат приготовим, или испечем другой пирог, или пирожки, а может быть печенье. Я, как педагог, опираясь на желание детей быть взрослыми и самостоятельными, поддержала их инициативу. Самостоятельность, которая направлена на поддержание и развитие у детей интереса к труду взрослых, обучение в приготовлении несложных блюд, а также правильно и красиво подать его. В мастерской принимают участие дети, родители и воспитатели. Дети выступают в роли очаровательных, немного шумных поваров. Родители и взрослые в роли добрых помощников, которые готовы поддержать детскую инициативу, идею, а также немного помочь детям. Вместе мы занимаемся интересным делом. Новизна кулинарной мастерской заключается в том, что кроме развития практических навыков, детям предлагается интересный информационный материал, способствующий развитию кругозора детей,
облегчающий их дальнейшую социализацию. Детям очень важно и интересно, что в процессе приготовления пищи они используют не игрушки, а настоящие предметы. Я считаю данную мастерскую актуальной, так как она развивает познавательную, творческую инициативу, творческую активность через индивидуальные способности каждого ребенка, эстетическое восприятие, воспитывает трудолюбие, аккуратность, коллективизм и взаимопомощь. Что поможет ребенку открыть мир кулинарии, спросили меня родители. В первую очередь это предметно-пространственная среда. Я подобрала интересные и понятные детям мультсериалы и фильмы о приготовлении пищи, которые учат самостоятельно готовить простые и вкусные блюда. Из познавательной литературы мы узнали, как 3000 лет назад в Египте появились первые конфеты, как кондитер из Франции набрел случайно на пирожное картошка, как в России, Европе и Америке появились такие замечательные десерты, как пастила, зефир и маршмеллоу. В центре кулинарии в прозрачных баночках я выставила разные крупы, которые очень интересно сравнивать по размеру зерен, форме, весу. Дети делали выводы, различали и сопоставляли. Рассматривая эти крупы, они спрашивали, как варить кашу, какие продукты еще необходимо, где их можно купить, а затем вместе с родителями дома пробовали их приготовить. Даже простое пересыпание таких продуктов, рассматривание и изготовление карточек этикеток – полезное занятие, которое порождает дальнейшую поисковую деятельность. Работа в мастерской организуется так, чтобы не просто детей научить определенным кулинарным навыкам, а дать возможность испытать чувство удовлетворения от выполненной работы. Занятия в нашей кулинарной мастерской включают в себя игровую, поисковую деятельность, творческие задания, чтение художественной литературы, а также практические занятия. Для начала я объяснила детям, что такое рецепт и что необходимо обязательно следовать последовательности выполнения для того, чтобы получилось настоящее вкусное блюдо. Прививая детям любовь к кулинарии, взрослым необходимо помнить, первостепенное – это соблюдение техники безопасности, так как кухня таит в себе очень много опасных предметов. Выбирать простые рецепты, на приготовление которых уходит не более 30-40 минут. Предвижу вопросы заинтересованных коллег. Что же вы готовите на своих кулинарных мастерских и какими предметами пользуетесь? Поверьте, нам не нужны настоящие ножи, достаточно пластмассовых. В основном в детском саду мы используем продукты, которые не требуют термической обработки. Мы готовим овощные и фруктовые салаты, делаем массы из печенья и кукурузных палочек с добавлением сгущенного молока, готовим бутерброды. Воспитатель работает в перчатках, а дети тщательно моют руки перед приготовлением. Вот так увлеченно мы и работаем. Наши кулинарные мастерские способствуют развитию арифметических, логических, творческих способностей. Во время приготовления пищи дети отрабатывают множество упражнений: пересыпание, переливание, счет, развивают ручную умелость и мелкую моторику. Происходит сенсорное развитие, а также развитие пространственных представлений. Математика в нашей кулинарии занимает важное место. Так ведь для того, чтобы приготовить блюдо, необходимо определенное количество того или иного ингредиента. Мы сравниваем количество, вес. Детям было очень интересно сравнить, что больше – целый стакан муки или полстакана, что легче – ложка риса или ложка соли. В ходе занятий в Центре кулинарии происходит не только пополнение словарного запаса, но и развитие диалогической и связанной речи. В процессе работы дети задают вопросы и самостоятельно отвечают на них, пересказывают последовательных своих действий, рассказывают, где, как, сколько, какие продукты они покупали и как готовили совместно с родителями. В кулинарных мастерских в процессе занятий возник интерес к грамоте и письму. Ведь рецепт нужно не только прочитать, но и записать. Делает это взрослый самостоятельно или ребенок, который умеет писать, рецепт записывается печатными буквами. Дети начинают понимать, что очень важно уметь писать и читать.
Такое открытие произошло вследствие собственной активной работы и вызвало желание этому научиться. В ходе работы у детей развивалось умение договариваться и решать различные возникающие вопросы, кто и чем будет заниматься. Работа кулинарной мастерской сблизила родителей с детьми, педагогов и родителей, подружил семьи воспитанников. Мамы и папы – наши активные дегустаторы. В преддверии праздника День мамы мы готовили с детьми печенье и конфеты для мам, а потом радовались похвале и нежности, которую получали от своих родителей. В условиях пандемии COVID-19 жить и работать всем пришлось по-новому. Всех участников образовательного процесса, и педагогов, и воспитанников, и узких специалистов ДОУ коснулись эти изменения. Были внесены изменения и в нашей кулинарной мастерской. Она не прекратила работу. Мы стали делиться семейными рецептами и семейными рецептами, и нас подхватили другие воспитанники детского сада. Так родился общий марафон «Звездная кухня». У нас появился новый продукт. Это электронная книга кулинарных рецептов. Все рецепты и видео находятся в официальной группе ВКонтакте под хэштегом «Звездная кухня» и сохранены в электронном формате. Современная кулинария – это увлекательный и интересный процесс для всей семьи. Во-первых, каждый вносит свою лепту в приготовление еды. Во-вторых, родители радуются, что дети развивают навыки приготовления пищи, а также что способствует хорошему настроению и отличному аппетиту. В совместной деятельности взрослых и детей развивается компетенция и тех, и других. Главное в совместной деятельности – это возможность больше общаться с ребенком, прививать ему полезные навыки и привычки, которые обязательно пригодятся. Ребенок, которому доверяют взрослую работу, обретает уверенность, чувствует себя полноценным членом семьи и маминым помощником. За этот период дети смогли узнать очень много из области кулинарии, познакомились с особенностями профессии повара, а благодаря увлекательным занятиям развиваются детские креативные способности, желание помогать, создавать новые оригинальные блюда. Кулинарная мастерская может использоваться в практике работы любых образовательных учреждений. Спасибо за внимание. Большое спасибо, Екатерина Викторовна. Готовы ответить на наши вопросы? Да, конечно. Коллеги, члены жюри, вопросы, пожалуйста. Екатерина Викторовна, можно, да, с вами Да. немножко побеседовать в этом направлении? Немножко уточните, пожалуйста, вы говорили о том, что у вас есть такой центр в группе, который так и называется Кулинарный центр центр. кулинарии, да? И получается, вот вся деятельность откуда отталкивается? Именно от этого центра? Либо вы, например, говорите, что сегодня у нас там разворачивается кулинарная мастерская, и мы будем... Нет, Немножко, да, абсолютно- расскажите, пожалуйста. Абсолютно вся деятельность идет только по инициативе детей, только от детей. Бывает такое, что дети после каких-то праздников либо выходных приходят и начинают рассказывать. А вот мы приготовили вчера с мамой такой салат или пирог. Дети подхватывают, а мы можем это приготовить у нас в группе? И я как педагог, поддерживающий инициативу детей, конечно, почему нет? И уже здесь начинается работа. То есть обычно достаточно это такое увлеченное и интересное занятие, что достаточно вот одного ребенка, и за ним уже тянется абсолютно вся группа, весь коллектив, который в данный момент находится. Немножко, знаете, хотелось бы конкретнее. Вот пришли дети, да, один говорит, что вчера там готовили то-то. Вот в какое время, когда начинает разворачиваться, прошу прощения, вот сама эта деятельность? Вам же надо подготовить продукты, вам же надо договорить, да? Да. Как вот мне вот это интересно. Это происходит обычно на утреннем совете. То есть мы договариваемся с детьми, что конкретно мы готовим, что нам для этого нужно, и уже выбираем день. То есть это может быть завтра. Если это элементарные простейшие продукты, то есть салат какой-то, либо бутерброд, мы можем это приготовить на следующий день, потому что это идет закупка продуктов обязательно, соответствующие сертификаты обязательно, потому что без них мы не имеем права работать. Если это фруктовый салат, и у нас на следующий день выдаются в саду эти фрукты, мы можем их не просто скушать за столом,
а просто принести дополнительно еще йогурт и уже сделать салат. То есть это все обсуждается на утреннем совете, когда выдвигается идея от детей, и мы уже записываем себе последовательность действий. То есть что мы будем делать конкретно и когда. То есть обычно надолго это не затягивается, и если пищеблок у нас идет обычно навстречу, то на следующий день мы также можем что-то и испечь непосредственно на пищеблоке в духовке. Хорошо. И еще у меня такой вопрос. Вот вы немножко говорили там о неких правилах, да, о безопасности и так далее, и так далее. Вы можете перечислить, какие правила были конкретно сформулированы вашими детьми при проведении кулинарной мастерской? Ну, совместные такие с вами правила какие-то были сформулированы? Если да, то какие? Это было обязательно одежда определенная, которая нам необходима для проведения Это кулинарных дети мастерских. именно предложили? Дети, потому что мы начинали, это был прошлый год, началась у нас эта деятельность, была подготовительная группа, и дети уже многое знают о кухне, о приготовлении. Это было обязательно гигиена, то есть точно так же это шло от детей, что обязательно мы моем руки перед приготовлением, одеваем специальную одежду. И когда уже совместно с детьми мы обсуждали, чем мы будем пользоваться, вот уже здесь я спрашивала у детей, как вы думаете, можем мы с вами пользоваться настоящими ножами или мы можем их чем-то заменить? И вот здесь уже дети, кто-то вот из детей, это была девочка, которая довольно часто помогает маме на кухне, она просто предложила, а можно попробовать использовать одноразовые пластиковые ножи? В группе они у нас есть всегда, поэтому мы попробовали. И Хорошо, получилось. спасибо. Но у меня последний вопрос. Назовите, пожалуйста, 3 аргумента, почему в детском саду нужны кулинарные мастерские. Убедите нас в этом, пожалуйста. Они нужны, самое первое и важное, это социализация детей. Потому что через данную деятельность она идет, это очень полезный навык, который детям необходим. Дети учатся договариваться между собой, они обсуждают совместную работу. Второй аргумент – это данные мастерские, они объединяют родителей с детьми. В нашем современном мире родители очень мало в силу работы или еще чего-то, может быть, даже лени, они очень мало уделяют времени собственным детям. А когда дети проявляют инициативу на кухне и сами говорят о том, что мы хотим помочь, и родители знают, что дети это могут, потому что в саду практика уже была. Здесь идет очень сплоченное состояние. Ну и также объединяет и педагогов с родителями, то есть это получается комплексная работа, в которой именно взаимодействие идет и детей, и родителей, и дошкольных учреждений. У меня тоже есть вопрос. Скажите, пожалуйста, ну вот я, например, категорически противник таких кулинарных мастерских в силу очень простой причины, ну, вы сами, наверное, догадываетесь, да, потому что у нас есть санитарно-эпидемиологические нормы, да, ну и прочие другие вещи, которые, собственно, говорят о том, что питание детей – это, собственно, как бы составляющая, которая относится не к деятельности детей, да. Ну, даже если предположить, что с точки зрения там обработки и прочих других вещей все в порядке, да, вот скажите, пожалуйста, вы сказали о социализации. А в чем же проявляется тогда индивидуализация в этом плане, да? Ну, то, что социализация как бы понятно, да? А вот индивидуализированный процесс, он в чем у детей при работе с мастерской? Продуктами? Ну, индивидуализация заключается в том, что у каждого ребенка свои предпочтения в еде. Да, и поэтому он может, например, сказать, я не хочу сегодня это готовить, и мы его не будем заставлять это готовить. Но у него так же, как есть и негативное отношение к продуктам, у него также есть и положительное отношение к другим каким-то продуктам. То есть на следующий день он может предложить свое. И его может кто-то поддержать также, а кто-то нет. Вот индивидуальность именно в том, что мы выслушиваем каждого ребенка. У нас нет такого, что если вот мы настроены только на салат, значит вот все абсолютно сегодня делают этот салат. Нет, такого у нас нет. То есть сегодня мы готовим это, а вот он захотел другое приготовить. Не хочет он, ну не любит он яблоки. Он может заменить их грушами. Какой же тогда арсенал продуктов-то у вас должен быть на день? Представляете? Но мы же обсуждаем это, так как это все обсуждается заранее на совете, мы выслушиваем каждого ребенка, поэтому у нас на
поверьте, на одного ребенка достаточно одной дольки груши, то есть как бы мы же не готовим килограммами эти салаты, мы готовим на одну порцию и дозированно, поэтому... Знаете, если вот я просто свое мнение выскажу, даже не вопрос, Я- да, вот если бы мы задумались об этой мастерской с точки зрения развития, да, ребенка, то, наверное, это было бы, может быть, какой-то части оправдано. С каких позиций? Что, безусловно, например, с позиции развития тонкой моторики ребенка, да, потому что мы все понимаем, что есть проблемы в этом Да. направлении, да. Это было бы оправдано с точки зрения проявления вот такого хорошего творчества, да, детей, с учетом там украшения, фэнтези каких-то, да, интересных мелких деталей и так далее. Но для этого есть плей-до, как бы, да? Да. А поскольку мы это едим, ну, не знаю. И еще бы хотелось такой момент сказать о том, что все-таки, да, тактильное ощущение – это самые близкие детям ощущения, да, и, конечно, безусловно, они это любят, да, участвуя в таком вот процессе. Вот с точки зрения связанных именно с этими моментами, может быть, связанных с четкой последовательностью структуры такой мастерской, да, где не просто вот как бы нам хотелось, и какая-то линия уже связанная с развивающим компонентом, тогда вот, то есть если продумать все, да, тогда, наверное, это было бы неплохо. Коллеги, еще какие вопросы? Добрый день. Добрый. Соглашусь с Светланой Николаевной в отношении как бы вот этой кулинарной мастерской, что, наверное, все-таки она в первую очередь должна решать задачи развития ребенка, да, в каком-то направлении. Так вот, мой вопрос вытекает из речи, да, Светланы Николаевны, хочу задать его. Какие задачи в большей степени вы ставите в приоритет в работе с работой в данной мастерской? Задачи трудового воспитания детей или задачи познавательного развития? Или вы их совершенно не разводите? Потому что мастерская кулинарная – это следствие уже чего-либо. Вот какие задачи предшествуют вот, формированию вот, или открытию этой кулинарной мастерской Ну, конечно, в это отношении детей? развитие в первую очередь, потому что здесь же в процессе кулинарной мастерской развивается и мелкая моторика. Смотрите, есть технология Крулехт, Мария Вадимовна. Знакома? Нет, честно. Технология трудового воспитания дошкольников. Она решает ряд задач, связанных с трудовым воспитанием, уважение к труду взрослых, знакомство с трудом взрослых. И как выход она там предлагает детям занять позицию повара и приготовить винегрет. Да? Вот это вот следствие вашей кулинарной мастерской. То есть я вижу это как деятельность такая, знаете, подводящая как итог работы. Мы знакомим там с особенностями работы повара, который производит определенные продукты, то есть блюда. Есть повар-кондитер, да, это тоже разновидность. То есть, и, соответственно, здесь у детей появляется представление о том, что профессия повара, она еще имеет разные направления деятельности и так далее. То есть тут уже решаются задачи познавательного развития. Ну, у нас в комплексе. У нас все идет в комплексе. То есть вы не разводите задачи трудового и познавательного развития. Нет, у нас идет комплекс, именно комплекс. Но технологию Крулехта загляните. Хорошо. Она уже такая старенькая. Ребенок и рукотворный мир, книжка называется. Спасибо. Дошкольник и рукотворный мир. К сожалению, наверное, вот, уважаемые коллеги, сложилась такая ситуация, что сейчас будет происходить профессиональный диалог между членами жюри. Дело в том, что Екатерина Викторовна, я так понимаю, представляет детский сад, который у нас работает, апробирует программу вдохновения. Да? Екатерина Викторовна, надо было об этом говорить, и участвует в проекте развития качества, нового качества дошкольного образования. И поэтому все, что связано с поддержкой детской инициативы, детской самостоятельности, конечно, выводится на первый план. Поэтому вот здесь, может быть, кулинарную мастерскую стоило вам подать именно с позиции того, как она способствует развитию детской инициативы, детской самостоятельности. Ну, наверное, вот было бы уместнее это сделать так. И тогда, может быть, вопросов было меньше, а поскольку, конечно, вы не заявляете о том, что вы работаете по программе вдохновения, конечно, наши члены жюри, они же не знают этих тонкостей, нюансов, они предлагают вам другие варианты. Поэтому на будущее в мастер-классе, когда вы пойдете, пожалуйста, учтите все варианты, которые связаны в том числе и с деятельностью вашего детского сада. Вот Спасибо. я, наверное, так бы сказала. Спасибо. Спасибо.
Спасибо большое, Екатерина Викторовна. Приглашаем к выступлению Ирину Павловну Вайс, педагога дополнительного образования, детский сад номер 29 «Рябинушка» города Инты. Тема «Использование технологий импровизации в обучении детей музыкально-ритмическим движением». Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые члены жюри. Меня зовут Вайс Ирина Павловна, педагог дополнительного образования по хореографии детского сада «Рябинушка», город Инта. Моя педагогическая находка – это использование технологий импровизации в обучении детей дошкольного возраста музыкально-ритмическим движением. Художественно-эстетическое развитие предполагает развитие художественно-творческих способностей детей в различных видах художественной деятельности. Это развитие эстетических чувств, художественного восприятия образных представлений, воображения, художественно-творческих способностей, интереса к самостоятельной творческой деятельности, удовлетворение потребностей детей к самовыражению, воспитание эмоциональной отзывчивости при восприятии музыкальных произведений. Раскрывая каждую из этих задач, мы понимаем, что в их основе лежит творческое развитие детей дошкольного возраста и задача современного образования – выявить и развить творческие способности в доступной и интересной детям деятельности. Возникает вопрос, как при использовании фронтальных форм работы и большом количестве детей обеспечить индивидуализацию образования? Как при росте эмоциональных отклонений в здоровье детей зажатость, напряженность, гиперактивность обеспечить эмоциональный комфорт на занятиях каждому ребенку? Как снять психологические и телесные зажимы? Научить детей уходить от паттернов, шаблонных движений, смотреть на все под разными углами. Импровизация – это та технология, которая способствует требованиям времени и помогает в решении этих вопросов. Если понаблюдать за маленькими детьми, то можно увидеть, что любовь к движению у них безусловна. Для них это большое удовольствие. Когда я предложила своим ребятам поимпровизировать, и на вопрос «Как это?», сказала «Танцуйте, как хотите». Что начали делать дети? Конечно, бегать, прыгать, кружиться в парах. Некоторые, чтобы мне понравиться, стали делать каблучки, какие-то элементарно знакомые движения. Кто-то подражал взрослым танцам. Но это был хаос, потому что их не научили импровизировать. Они открыты, свободны, искренни. И при правильной работе педагога они могут стать отличными импровизаторами, способными передать движения и пластики свои мысли и чувства. Чтобы ребенок начал импровизировать, его надо этому учить. Надо дать ему инструменты для успешного творчества. Сначала я начала обучаться сама. Прослушала вебинары практикума, поучаствовала в творческих лабораториях и поняла, что мне самой сложно импровизировать, отпускать свое тело, и постоянно присутствовали какие-то зажимы, и телесные, а главное эмоциональные. Мы педагоги, а я еще и танцор, мы боимся выглядеть глупо, некрасиво двигаться, у нас все должно быть правильно. И я решила учиться импровизировать вместе с детьми. Вся информация, полученная мной, предназначалась для танцевальных коллективов. И в ходе обучения материал был очень интересный, и я много адаптировала для дошкольников, написала дополнительный раздел по импровизации к своей основной рабочей программе. Что же такое импровизация? Импровизацию называют спонтанной хореографией, во время которой ребенок учится умело использовать свое тело и его возможности, чувствовать пространство, взаимодействовать с партнерами, передавать различные эмоциональные состояния, настроения, переживания и чувства. Это сиюминутное незафиксированное творчество. Естественным эволюционным источником импровизации является радость игры, поэтому импровизация – это игра. Это разговор с самим собой, со своим телом. Это моментальная композиция. Танцевальная импровизация – это возможность быть любым. Это возможность развить в себе умение действовать, когда не знаешь, что делать в трудной или незнакомой ситуации. Чего же я ожидала от импровизации? Развитие креативного мышления и воображения, освоение техники человеческое движение, развитие выразительности, создание комфортного межличностного общения, снятие зажимов и комплексов, развитие осознанного и органичного движения, получение удовольствия и умение расслабляться. Таким образом, импровизацию можно рассматривать как средство обучения в хореографии
развитие лексики при постановке хореографической композиции, воображение ритмопластической свободы как инновационный подход современной хореографии выявления одаренных детей. Также надо вести себя с детьми в группе, чтобы случилась импровизация. Самое главное – это установить контакт с участниками группы и создать атмосферу взаимного доверия. Выйти из роли надзирателя и стать соавтором вместе с группой. Дать понять участникам, что они не ограничены в выражении себя и что в этом процессе нет оценивания. Необходимо ставить перед детьми понятную и точную задачу, но обязательно оставлять пространство для размышлений и свободу для креативности. Обязательно вставлять находки детей в танцевальные комбинации. Показать, что педагог тоже может ошибаться. И в то же время изобразить что-то сложное для детей. Показать, что их педагог профессионал. Необходимо хвалить детей, даже если у них что-то не получается. Я классифицировала игры на импровизацию. Вот в такие. Это у меня получились ритуалы, индивидуальная импровизация, контактная импровизация, командные тренинги и звуковая импровизация. Что же такое ритуалы? Они простые, но очень важны. Это своеобразный тест, мониторинг детей и их телесности. Первый ритуал – это объятие. Это упражнение я использую как первую встречу с контактной импровизацией. В технике контактной импровизации есть целый ряд взаимодействий, начинающихся с объятия. Однако, работая с детьми, очень часто возникает вопрос, как вообще начать прикасаться. В нашем социуме это не очень принято, и для детей это может быть стрессом. Используя данное упражнение, я делаю для себя некий срез реальности. Готовы ли дети или требуется более аккуратный и бережный вход? Как они чувствуют себя и свое тело? Достаточно ли аккуратны и доброжелательны они к партнеру? Следующее упражнение из этой классификации – это упражнение «Посыл», сбор энергии. Его основная задача – объединить энергию каждого в некий поток, а потом разумно и мягко, а главное эффективно направлять этот поток в течение всего занятия. И в финале, тоже в ритуальной форме, свернуть и вывести детей из этого потока. Сначала мы запускаем волну, растираем ладони, соединяем их по кругу и хлопком по ладони, называя свое имя, передаем энергию по кругу. В старшем возрасте мы можем запускать 2, а иногда даже 3 волны. Следующий шаг. Все участники сидят в кругу. Сначала мы проучиваем хлопковый жест, направленный на концентрацию внимания, посыл. После проучивания жеста мы этот посыл передаем следующему участнику. Каждый участник постоянно находится во внимании и следит за перемещением посыла. Перед дачей посыла он должен установить зрительный контакт с партнером и увидеть его готовность. И самый заключительный ритуал – это важная часть урока, когда мы говорим друг другу что-то хорошее, комплименты, благодарим за работу. Занятие импровизацией требует от детей дополнительной открытости и доверия. Такой заключительный ритуал – возможность эмоциональной честности и нежности друг к другу, ощущение поддержки не только от педагога, но и от партнеров по команде. Обращаю внимание на то, как ребята реагируют на такую обратную связь. Это что-то личное в большом детском коллективе. И это очень важно. Надо учить детей говорить и не бояться быть добрыми. Следующий вид классификации – это индивидуальная импровизация. Она предполагает индивидуальную самостоятельную работу. Цель ее – повышение активности, развитие творческого потенциала и снятие зажимов. Самое важное – не навязывать ребенку то, каким образом он будет добиваться поставленной задачи. Это его решение. Педагог только корректирует, подправляет и поддерживает. Но основа – это работа ребенка. Вашему вниманию хочу предоставить фрагмент видео. На этом видео мы разогреваем тело. Мы детали машинки, которую давно не ездила и заржавела. И нам надо смазать всю деталь, начиная со ступней и заканчивая глазами. Возраст детей здесь 4 года, средний. Смазываем сначала ступни свои, все пальчики на ножках. Потом коленочки, смазываем коленочки, смазываем коленки, буквально смазываем коленки, переливаем масло выше, выше масло переливаем. Контактная импровизация. Цель ее – научить детей искать нестандартные подходы к прикосновению, а также быть бережными друг к другу, вне зависимости от скорости исполнения движений, развития совместного внимания в паре.
Сейчас тоже будет фрагмент упражнения, который называется «Ящерица и коряга», где один из участников статичное положение занимает, второй активно с ним взаимодействует. Тоже дети подготовительной группы. Командные тренинги. Выполнение заданий в группе помогает наладить взаимодействие между детьми в процессе работы, помогает настроить на работу по определенному алгоритму и решить поставленную задачу. Когда в тренинг добавляется многозадачность, участники учатся максимально концентрировать свое внимание на происходящем. Поэтому очень хорошо отрабатывается синхронность, взаимопонимание, успешное взаимодействие детей в команде. Хочу подробно рассказать об импровизационной игре на внимание «Броуновское движение». С детьми мы называем ее еще «пузырьки». Эту игру можно начинать с детьми младшего возраста и постоянно усложняя, она не теряет своего потенциала и в старшем дошкольном возрасте. Она направлена на развитие скорости реакции и способности к вариативности действий. Самый простой вариант – хаотично перемещаться в пространстве, заполняя его собой. При этом участники не ходят по кругу или по какому-либо другому рисунку и не ходят друг за другом. Для малышей на сигнал бубна остановка, колокольчик прыгаем, свисток обнимаемся. Усложнение задачи. Передвигаемся, встречаемся взглядом, здороваемся с прошедшим мимо участником разными частями тела, перемещаемся с добавлением фокусов внимания, точек и скорости движения. Здесь мы уже фокусы хлопками обозначаем, и в старшем возрасте ведущим может быть ребенок. То есть ребенок задает скорость, у нас 3 скорости. И 4 сигнала. Следующее усложнение – это одновременно останавливаться, а затем одновременно начинать двигаться. При этом инициатором остановки или начала движения может быть любой из участников. Более сложное задание – когда участник двигается в каком-либо состоянии, и после остановки все двигаются в его состоянии. То есть остановить и запустить движение может любой по своему усмотрению. Вот у кого-то кто-то движется в состоянии замкнутого пространства. Кто остановил движение, тот его и запускает. Не двигаемся по кругу, по всему пространству двигаемся. Сбросили. Опять двигаемся в своем состоянии. Кто-то болит ножка, кто-то гимнастка, вот она гимнастка. Можно вводить любые действия, которые нужны или интересны, но создавая свободу для исполнителей в выборе того, как можно двигаться. Прыгать и ползать можно абсолютно по-разному. Сбросили. Отдельно хочу поговорить про звуковую импровизацию. Звукоизвлечение – это часть нашей телесности. Импровизация со звуком, как и с любой другой частью тела, открывает новые горизонты и возможности. В данном упражнении основное внимание уделяется работе со звуком. Насколько свободно мы можем использовать звук как часть импровизации, как использование звука отзывается в теле, как происходит эта вибрация. Ребенок создает звуковую рамку, следующий эту рамку повторяет и создает свою. Вначале детям, конечно, сложно, некоторые подражают животным, говорят иностранные слова, подбадривают детей, учу извлекать звук изнутри, создаем
тарабарский язык, а потом говорим на нем. Следующий саундер-мувер – звучать и двигаться. В этом упражнении мы продолжаем звучать, используя звук как один из инструментов импровизации, но соединяем его с тем, как этот инструмент может отзываться в физическом проявлении партнера. Соединение звуковой и движенской импровизации, когда один из партнеров звучит, а второй движется, создавая физическую форму этого звука. Как же можно использовать импровизацию в своей работе? Я использую ее как часть занятия. Импровизацию можно включить в состав занятий в любом месте, в начале, в середине или в конце, и даже небольшими вкраплениями в течение всего занятия. Но обязательно надо помнить, с какой целью, зачем я применяю упражнение на импровизацию именно в этом месте. В качестве разогрева, для включения детей в процессе игры или отдыха. Также использую активную импровизацию как часть постановочного процесса. Самый простой способ импровизации под постановочную музыку. При этом я не ставлю никаких правил и ограничений детям, а просто наблюдаю за ними. Чуть усложняю, даю детям конкретную задачу на образ, при этом стараюсь придумать такое задание, которое поможет им развить свою фантазию. Не просто птичка полетела, а золотая птичка полетела, не просто лягушка скачет, а съела комара, и как она с этим комаром внутри может скакать. Станцевать, например, выученную комбинацию задом наперед. Такое упражнение, как дырка, когда есть начало и конец комбинации, а дети импровизируют в середине. Критерий успешности импровизации. Импровизация считается успешной, если произошел уход от шаблонов и привычных паттернов движений, даже в течение небольшого промежутка времени. Изменилось качество движения, его восприятие и понимание собственного тела исполнителем. Когда дети ждут задания на импровизацию, когда они радуются этому блоку занятий, когда дети радуются после выполнения задания. Где же искать идеи для постановок мне как педагогу? Как отличиться оригинальностью? И вообще, каким образом выработать в себе привычку постоянно генерировать новое? Я использую такое понятие, как мозговой штурм. Например, придумать для какого-то предмета необычное его использование, глаголы. То есть сначала приходят обычные глаголы, а в конце появляются уже креативные. Также взять два понятия абсолютно разных, придумать к ним ассоциации, потом в хаотичном порядке их соединить. В итоге получаются вот такие понятия, как жить в вакууме, свежая радость, туманные косички, запах счастья. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Ирина Павловна. Коллеги, ну, импровизируем, да? Кто, вопросы есть? Ага. Ирина Павловна, у меня есть вопросы к вам. Можно Давайте, с вами пообщаться, конечно. потому что профессиональный интерес, конечно, он есть. Скажите, пожалуйста, для понимания, вот ту классификацию игр и ту последовательность, которую вы нам предложили, вы это сами придумали? Сами придумали? Ага, тогда скажите, пожалуйста, на мнение профессиональное, кого вы опирались? Я прослушала очень много вебинаров и участвовала в творческих лабораториях, и мнения, конечно, про импровизацию вообще у всех очень разные.
И классифицировать, много есть классификаций. Есть классификация, импровизация от слова, есть импровизация от музыки, есть импровизация движенческая, ну, всякие разные. Просто мне для своей работы, для того, чтобы мне легко было ориентироваться в своей программе, потому что нет такого, что у меня вот только занятия на импровизацию. То есть мне было проще их классифицировать по, вот так, как я их сделала, и потом уже из этих классификаций брать, например, ага, сегодня мне надо командой поработать, и я уже знаю, что у меня в командам вот там вот такие игры. Нет, это все Мгм. понятно. А кого и кто у вас учитель-то? Вы у кого учились? Ну, я учусь, есть такое сообщество для хореографов, Dance Help называется, оно такое обучающее, у него есть лицензия на обучение, и там очень много хореографов, которые занимаются импровизацией. Это Марина Лымар из Днепропетровска, ну, ее, к сожалению, уже нет в живых, она умерла. Потом Катерина Незванова, ну, это такие хореографические больше. Нет, в своей жизни я очень, как бы, в начале своей работы я использовала активно Горшкову, Тарасову, то есть, ну, просто хочется двигаться дальше, что-то новое. Хорошо, спасибо. Второй вопрос. Значит, понятно, классификация, там вы ее как-то адаптировали под дошкольный возраст, да, здесь нужно еще, конечно, разбираться, но тем не менее, скажите, пожалуйста, еще я не очень поняла. Вот, значит, те видеосюжеты, которые вы нам показывали, там, где дети у вас выполняли разные задания на, ну, не знаю, как это правильно назвать, вот это какой вообще частью постановки будущей является? Это вот я их использую вообще вот в разных моментах. Вот, например, надо разогреть. У меня есть занятия обычные. Зашли друг за другом, стали парами, и они знают, сегодня мы, значит, что-то учим такое. А если они зашли, я говорю, так, ребят, разуваемся, садимся в круг. Они знают, все, сегодня импровизация. И, например, для разогрева, вот индивидуальная импровизация для разогрева, это только малыши масла, а дальше мы там, например, рисуем фигуры, круги, линии, рисуем в разных темпах, в разных ритмах, в разных уровнях, то есть для разогрева. Хорошо. Правильно ли я понимаю, да, что у вас есть отдельные такие встречи, которые длятся, ну, определенное количество времени, которые полностью посвящены импровизации? Или я понимаю Нет, неправильно? бывает, но это бывает одно занятие, ну, 2 месяца. Почему так редко? Ну, потому, полностью прям занятие, как лаборатория, я вот называю, как лаборатория. Ну, потому что обычно я их устраиваю перед тем, как мы, например, с музыкальными работниками выбрали сценарий, танцы. Вот мы собираемся, и я говорю, ребята, Всё сегодня понятно. у нас... Я почему такие вопросы задаю, потому что вот то, что вы предлагали, это направление такое интересное, оно не характерное для системы дошкольного образования, и года 4 назад мы пытались поднять вообще это среди музыкальных руководителей, оно не пошло. Вот, поэтому надеемся, что вот сейчас хоть какое-то там движение будет, потому что интерес в профессиональном сообществе есть. Я хочу вас спросить, у меня, знаете, почему диссонанс возник? Потому что я, когда смотрела ваш сайт, и вот те постановочные танцы, которые там изложены, как бы вот ничего связанного с импровизацией лично я не увидела. Может быть, я ошибаюсь, может быть, я просто забыла, да, времени Нет, много прошло. нет, ну, Прокомментируйте, давайте, пожалуйста, да. Ну, давайте начнем с того, что дети дошкольного возраста импровизацию как танец, как, ну, и выпустить на праздник, ну, как бы, или на сцену, там у меня в основном, как я не ошибаюсь, танцы такие со сцены, и выпустить туда совсем импровизацию для дошкольников, нет, это нет. Как элементы, то есть, например, они мне очень помогают в постановках. Я говорю, ребята, вот, ну, такое, все, не могу, застряла, давайте. И вот они мне помогают, и у нас есть движение Тимоша придумала, у нас движение Тимоши вставлено, например, в нашу танцевальную, ну, как в наш То танец. есть так вы робко еще подходите к этим вещам, да? Да, потому что наш социум еще не готов совсем. Очень было много мнений насчет всего этого, и я сказала, нет, я поеду с этим. Хорошо. И еще один вопрос, у меня последний, да, я прошу прощения, уважаемые члены жюри. Значит, вопрос связан с тем, что сейчас вообще вот, ну, вы меня поправите, да, я не специалист в этом направлении, но развитие или совершенствование вот этой телесности у педагога, этому уделяется сейчас очень большое внимание. То есть очень много авторских курсов предлагается, вы абсолютно правы, для педагогов, потому что они должны уметь сегодня импровизировать. Да, импровизировать, уметь услышать детей и так далее, и так далее. Вот скажите, пожалуйста, вы как вот педагог на каком этапе находитесь в рамке отпускания самого себя? Отпускание сложно.
Ну вот, вот всю пандемию я занималась, ну, слава богу, такие появились возможности заниматься у ведущих педагогов, хореографов онлайн. Я занималась, и одна дома была, и мне было тяжело. Сейчас легче. Сейчас вот уже могу валяться с детьми, прям вот и то же самое делать. Было сложно, очень тяжело. А сложно в чем? В том, что вы педагог, а не дети? Или в чем Нет, позиции? сложно, вот, что я как-то некрасиво сделаю, что как-то у меня будет корявенько, как-то вот мы же все равно как бы считаем, ну, считают, что педагог образец, и он должен делать все идеально. Что дети, если я руку подняла, то я руку подняла. Культурную норму должен взрослый транслировать, но я хочу на вашу сторону встать, потому что если все-таки мы говорим о современности, о дошкольном образовании 2020-2021 года, и вот сейчас у нас вводится такое пространство детской реализации, да, такой термин очень хороший Николая Евгеньевича Веракса, и как раз вот это пространство для того проявления самого себя, ну, мне показалось, вы вот на этом пути стоите. Может быть, я ошибаюсь. Спасибо. Ирина Павловна, здравствуйте. Спасибо вам большое за выступление. У меня только один вопрос, Ирина Павловна, к вам. Есть такое понятие, как креативный танец. Вы, конечно, хореограф, это знаете. И вот импровизация. Вот вы сами для себя вот в чем разницу видите? Видите ли? И какое понятие более емкое для вас? У меня более емкая импровизация, потому что креативность, она ближе к перформансу. Перформанс — это все-таки такое сложное, ну, как бы для меня сложно пока, я еще не разобралась в этом. Но импровизация — это вот отпусти себя, пойми, что от тебя хотят, будь понятным для того, что ты делаешь, и тебя поймут все окружающие. Сам себя, да, поймешь? Да, главное понять, что ты делаешь, да. То есть не просто ты там водоросля, что-то непонятное делаешь, а ты рисуешь круги, или у тебя линии, ты переходишь в разные уровни, разный темпоритм. Хорошо, спасибо. Могу не спросить, несколько вопросов. Ну, Макаренко сказал, да, что импровизация – это анализ ситуации и немедленное действие, да? Вот, а Станиславский сказал, закрой глаза и лети, да? Вот, поэтому в этом отношении просто немножко у меня не сложилось, знаете что? Вот вы говорите ритуалы, да? Я вот как-то не поняла. Ну, тоже многим резала слух, но ритуал, я не придумала другого названия. Ритуал, то есть он не меняется, он един. То есть мы пришли, мы обнялись, как у тебя настроение, как у тебя здоровье, ничего не болит, все, давай, зарядились энергией, все передать. То есть он, в принципе, не изменен. А все остальное очень, как бы, все варьируется. А вот это вот, ну, и в заключение мы там, например, обнимаем, говорим друг другу хорошие слова. Вот тоже, ну, как бы, вот они не меняемые. Вот смотрите еще, вот как бы просто Название вот, может быть вот просто чисто вот с точки зрения именно понятия импровизации как компонента творчества вообще, да, и детского творчества в частности. Ну, мы понимаем, что, как бы, наверное, сказать детям, так, как говорил Станиславский, пока невозможно, да, потому что все-таки дети еще. Вот. Но с точки зрения, предположим, заданности, все-таки импровизация как элемент проявления своего какого-то творчества, которое вот прям вот ты не можешь предугадать, да, и оно вот здесь и сейчас случается. Вот немножко детям все равно задается. Это нормально? Вот от вас задается, да? Вот мы же видим там какие-то элементы уже там. Да. Знаете, самое сложное было 5-минутного видео, потому что на импровизацию детям дается минимум 3 минуты, а то и 5, я даю на упражнение. Вот это вы говорите минуту. Это просто невозможно. Потому что каждый ребенок, вот он сейчас стоит, вообще ничего не делает. Он просто гладит себя по животу, а потом у него что-то раз, и он там, ой, простите, там такое вытворять начинает. То есть ребенку надо дать возможность надеть на себя это все, примерить, почувствовать, а потом действовать. Как-то из фрагментов немножко не случилось здесь и сейчас, вот, к сожалению. Вот мне показалось, да? Все равно это видео снимал. То есть когда дети не видят, что их снимают, они действуют совсем по-другому. А здесь он видит, да, и на камеру поработал, и улыбнулся так. Ну,
вообще обстановка творческая всегда. У нас, например, вот это ящерица и коряга, мальчишки у нас, например, были котята, девчонки диваном. Он лазит, ее поцарапал, потом раз, лизнул ее в щеку. То есть вот, ну, им это очень нравится. Я не знаю, я просто смотрю на них и думаю, дочь у меня говорит, мама, почему, когда я ходила в садик, ты не рисовала? Понятно, спасибо. Спасибо. Есть еще вопросы, коллеги? Можно мне уточняющий вопрос? Вот он как бы возник из диалога с Светланой Николаевной. Скажите, скорее всего, у вас вот то, что вы продемонстрировали на видео, это, наверное, такие все-таки импровизационные упражнения, подводящие детей к импровизации, да, именно в музыкально-ритмической деятельности. Хотелось бы, конечно, вот саму импровизацию как результат увидеть. Не то, что мы даем упражнения там, да, с определенным названием, да, и вот вы делаете круги, вы делаете линии и так далее, да, мы задаем установку, а именно то, как вы в начале начали, я так долго ждала, думала, ну сейчас, наверное, будет вот этот выход, да, когда вы сказали, что детям дана была музыкальная какая-то сопровождение, и дети должны были как-то на это музыкальное сопровождение отреагировать, да, двигательными движениями, реакциями тела и так далее, да, то есть вот эта импровизация, та, которая у вас как бы не задалась поначалу. Потом был блок работы, да, вот импровизационных упражнений, и вот выхода как бы вы не озвучили, вы как-то вот отошли. То есть понятно, вся ваша метода, она, да, интересна, соглашусь с Татьяной Валерьяновной, да, что может быть для современных детей, которые гиперактивны, которые иной раз даже не понимают, что они хотят изобразить, но потом тут же находят оправдание своим движением, да, и уже могут даже прокомментировать. То есть, может быть, и есть какой-то вот здесь вот, ну, такое зерно, да, целесообразности. Но вот как-то мне не хватило вот от вашей педагогической находки вот той позиции, как результативность, да, выход на импровизацию. То есть полностью импровизационного танца в дошкольном возрасте, как понятие, как танцы, то есть с началом кульминации и затуханием его не получится. Потому что это я все прекрасно понимаю, просто как результат того, вы же изначально им задавали какую-то композиционную составляющую, вы с нее начали. Ну, нет, когда ты говорил, что давайте поимпровизируем, и они начали двигаться как... Да, ну вот... Если вашим детям вот сейчас, после вашей плодотворной работы, дать задание, вот, дети, импровизируем и включить любую музыку, нет, что изобразить? Нет, просто так тоже это не будет. То есть все равно должна быть даже цель, что мы делаем. То есть мы, например, вот, ну, лягушка, да? Где лягушка живет? В болоте живет. Как она по болоту скачет? Вот так. Что лягушка? Проглотила комара. Что она там? Как она может с этим комаром внутри? То есть мы все это наговариваем, мы все это делаем, а потом уже они это применяют. Но вот знаете, если мы говорим о результате в отношении детей и их именно музыкально-ритмической деятельности, как у вас в конце, как вида детской деятельности, это, наверное, накопление, каких-то двигательных умений, двигательных движений у детей должно произойти. Ну, на мой взгляд. Да, для того, чтобы потом их уже передавать. Двигательного движения. Он же не может... приходит и вообще по моей работе, они обрастают этими движениями. А вот то, как он это движение сделает, это уже импровизация. То есть, как говорится, все понятно. Попрыгать можно по-разному. У меня вот такой вопрос. Скажите, пожалуйста, а как родители реагируют на импровизацию? Не считают ли они это баловством? Вот вы очень верно заметили, что вы сами себя преодолели, вам было сложно. А представляете, массе родителей увидеть, как их дети импровизируют, говорят по-тарабарски там и так далее. Как реагируют родители и как вы с ними работаете? Да, вот ящерица. Девочка, это не девочка ползает по мальчику, это ящерица ползает по коряге. Ну, да, понимаете, родители, это... вообще одни из... как бы мы же, то, что родители видят у нас, мы же на празднике этого не делаем, правильно? Вот. А, по крайней мере, пока ничего такого нет. Вот. Да. То есть, а то, что у меня просто, например, воспитатели и родители есть, как бы педагоги, которые все пока говорят, что... Мы будем иметь в виду, надо попробовать с родителями. Нет, не надо пробовать с родителями, Ирина Павловна. Я просто к чему говорю, я Татьяну
Александр, прошу прощения, я поддержу в этом вопросе, потому что для родителей объяснять надо очень просто, так же, как и для нас. Какие преимущества дает импровизация именно для детей? Не для вас, как для педагога, а вот для ребенка. Вот что то, что вы делаете, что это дает для ребенка? Вы нам как бы сейчас сможете сказать, вот что это дает? Почему лучше ребенку именно импровизация, нежели чем четко выполняемые движения, которые вы с ним разучиваете? Потом учится действовать в разных ситуациях, в заданных, в сложных ситуациях. Вот, например, у нас есть упражнение, космонавт называется. Ребенок ложится на нас, он закрывает глаза, а 4 других детей берут его за конечности и с конечностями взаимодействуют. Там он лежит. Вы знаете, у единиц есть расслабленность, у всех гипертонус. Сидеть вот такие железки. Возможность расслабиться. Конечно, Еще что? расслабиться. Вот я просто сейчас не буду с вас вытягивать. Вы завтра доверить, будете показывать мастер-класс, да, вы просто подумайте именно с этих позиций, что мастер-класс не для поэтому. детей. Ну тогда все равно потом подумайте, когда-нибудь скажете, чтобы не задерживать просто других конкурсантов. Спасибо. Спасибо большое, Ирина Павловна. Получается, Обычную Windows громкость. Там усилители лучше не трогать. Ну, я думаю, да. Ну, вы проверьте заранее. Вот тут громкость регулируйте. Ну, там на усилителях, наверное, нет смысла трогать. Попробуйте, посмотрите.
Уважаемые коллеги, мы продолжаем и приглашаем Светлану Владимировну Стефанович, воспитателя детского сада номер 53 города Сыктывкара. Технология тимбилдинга как форма организации детских видов деятельности направлена на социализацию дошкольников. Поприветствуем. Помните, в детстве мы играли в такие игры, как перетягивание каната, да, построить самую высокую пирамидку, или, например, писали рассказ все вместе, когда каждый участник писал на листочке предложение, скручивал и передавал следующему. Тот писал что-то новое, не видя предыдущих фраз, а в конце веселый рассказ зачитывался всеми. До этого это игры нашего детства, которые могли сплотить в одну команду многих детей дома, детей двора. Как видите, понять, что такое тимбилдинг, несложно, и воплотить эту методику в своем коллективе тоже достаточно легко. Тимбилдинг используют как в работе со взрослыми, то есть педагогами, родителями, так и с детьми. Для детей это задания в игровой форме, которые призваны сплотить детский коллектив, научить ребят договариваться между собой, дружить и поддерживать друг друга, обучить взаимопомощи и взаимовыручке. В отечественной педагогике проблемой становления коллектива занимались такие ученые, как Антон Семенович Макаренко, детский коллектив, Василий Александрович Сухомлинский, «Сердце отдаю детям», Даниил Борисович Эльконин, «Избранные труды» и многие другие педагоги. Тимбилдинг предполагает использование что-то он отключился. Тимбилдинг предполагает использование разнообразных форм и методов работы, а также комплекса командообразующих игр и упражнений, с помощью которых в итоге формируется уверенная, надежная и сплоченная суперкоманда. Лев Семенович Выгодский отмечал, что в игре ребенок становится как бы на голову выше самого себя. Игра, в
конденсированном виде содержит в себе, как в фокусе увеличительного стекла, все тенденции развития. Ребенок в игре как бы пытается сделать прыжок над уровнем своего обычного поведения. Коллективные игры ребят – это в первую очередь площадка их человеческого общения. Известно, что развитие ребенка, его социализация и нравственное становление могут осуществляться только в процессе общения с другими людьми, а игра для ребенка – это лучшая сфера общения. Ее процесс всегда удовольствие. Перед нами стояла цель – сплотить детский коллектив, научить ребят разговаривать и договариваться между собой, дружить, поддерживать друг друга, обучить взаимопомощи и взаимовыручке. Тимбилдинг состоит из объединяющих игр, которые могут научить детей работать в команде и стремиться к успеху. В соответствии с целью были сформулированы следующие задачи, которые представлены на слайде. Вы можете с ними ознакомиться. Почему была выбрана именно эта форма работы? Данная форма работы имеет много плюсов. Для большинства игр не требуется никаких приспособлений, они вполне доступны. Игры можно проводить на многих площадках и во дворе, и в группе, в закрытом помещении. Любая игра, даже та, которая имеет конкретную цель и задачи, имеет множество вариантов в зависимости от возрастной категории детей. Также зависит от интересов, физических возможностей детей. Не ограничиваться, как многие считают, только спортивными играми. Это может быть творческий тимбилдинг, кулинарный тимбилдинг, флешмоб, логопедический, экологический, многие-многие другие. Это совместные мероприятия детей с родителями, педагогов с родителями, педагогов с педагогами, возможность привлечения социальных партнеров, создание совместных проектов. Одним из главных преимуществ данной формы работы для нас, как педагогов-дошкольников, является возможность использования этой формы во всех образовательных областях и самых разных целях, и даже в режимных моментах. Игры были мной разделены на тематические блоки. Первый блок – это игры на знакомство. Подобные игры проводились в летний период, когда прошлым летом наш детский сад функционировал в режиме разновозрастных групп в период пандемии. Можно проводить в начале учебного года также, когда поступают новые ребята. Также можно проводить с привлечением детей старшего дошкольного возраста, например, с параллельных групп детского сада, так как данные игры предполагают наличие незнакомых или малознакомых ребят друг с другом. Через выполнение игровых заданий происходило знакомство и наиболее тесное общение участников игр друг с другом. Устанавливались контакты между ребятами. В ходе игр на знакомство дети раскрепощались, становились свободнее, появлялся всеобщий положительный настрой, возникала дружественная, доброжелательная атмосфера. В данном блоке мной были применены такие игры, как визитная карточка или «Давайте познакомимся», «Свое имя назови», перестрелка, граница. Второй блок – это игры на развитие межличностных взаимодействий. Цель этих игр заключалась в создании условий для полноценного общения детей. Игровые занятия строились таким образом, что каждый участник проживал различные ситуации, определяя свои способности к лидерству, поддержке, к признанию заслуг другого. Здесь дети узнавали себя как партнера по общению. В данном блоке мы применяли такие игры, как гусеница, обруч, скульпторы. Третий блок – это игры на взаимоотношения между детьми. С помощью этих игр детей учили оценивать чужое и свое поведение, предвидеть все возможные последствия, замечать эмоциональное состояние других людей и в соответствии с ним строить общение, научить контролировать и объективно оценивать свои эмоции, свои чувства, поступки, а также свою работу. В данном блоке применялись такие игры, как паровозики, змейка, два берега. Четвертый блок – это игры на нахождение лидера в детском коллективе. Задачи игр данного блока представлены на слайде, можете ознакомиться. В играх каждый может проявить себя, примерить свое «я» к другим «я». Коллективные переживания сплачивают детский коллектив, рождают чувство единства, коллективной радости. Складывается ситуация, когда ребята вместе переживают горечь поражения или наоборот радуются победе. Тогда общая радость или печаль становится личной, а личная – общей. Именно в играх рождается детское содружество. В данном блоке были мной применены такие игры, как тропинка, копна, кочки, бассейн, большая семейная фотография. Пятый блок – это игры развлечения.
Главным принципом организации игр развлечений является дарить детям радость встречи в игровом общении. Таких игр на самом деле очень много, они разнообразны, доступны как и для девочек, и для мальчиков, детей любых возрастов. Любой из них может найти себе те игры в соответствии со своими потребностями и интересами. В данном блоке применяла такие игры, как мячи, кто съел конфету, это наподобие нашей старинной игры «Колечко-колечко», и «Отгадай предмет». В ходе реализации опыта также осуществляем консультативную поддержку родителей. Была для них вывешена информация, детский тимбилдинг, что это такое, коммуникативные игры, это серьезно, тимбилдинг для укрепления семьи. Активно мы используем тимбилдинг для проведения родительских собраний. Так, очень сплачивают детей совместные игры с родителями в рамках клуба выходного дня, который у нас проходил летом, клуб-фестиваль 4D. Дети, движение, дружба, двор. Позволили поиграть в любимые детские дворовые игры с мячом, скакалкой, классики, где ребята и их родители показали свою смекалку и хорошую физическую подготовку. В работе с детьми мы придерживаемся личностно-ориентированного подхода, где каждый ребенок – это личность, а все вместе – это дружный коллектив. Обеспечение эмоционального благополучия каждого ребенка в группе достигается за счет уважения к его индивидуальности, чуткости к его эмоциональному состоянию, поддержки его чувства собственного достоинства. Все это позволяет нам наладить доверительные отношения между детьми, расположить их к сотрудничеству, а значит сплотить детский коллектив. Ожидаемые результаты также представлены на слайде, вы с ними можете ознакомиться. Очень важным моментом формирования детского коллектива является анализ его развития. Анализируя коллектив детей нашей группы, приходим к выводу о том, что наших детей отличает воспитанность, умение употреблять в свободном общении вежливые формы обращения, доброжелательный тон общения между детьми, умение работать в команде, умение оказывать помощь друг другу без указаний и напоминания взрослыми. Таким образом, для того, чтобы превратить группу детей в мобильный, жизнеспособный, позитивно направленный, развивающийся детский коллектив, необходимы командные игры, совместные походы, которые помогают сплотить детский коллектив. Понимая всю важность процесса социализации детей, мы решили расширить деятельность в этом направлении и приступили к внедрению еще одной педагогической технологии эффективной социализации ребенка в дошкольном образовательной организации, автором которым является Наталья Петровна Гришаева. Это технология «Дети-волонтеры». Технология эффективной социализации волонтерства компенсирует дефициты развития и общения, поддерживает самостоятельность и инициативу. Если вы позволите, я с ней вас познакомлю бегло-бегло. Секундочку, внимание. Зародился у нас проект. Все приняли в нем активное участие. Он начался в начале учебного года, когда ребята встретились после пандемии, и один из мальчишек сказал, девчонкам рассказывая, он сказал: мы с мамой сходили в приют и взяли котенка, тем самым совершили доброе дело. Этот разговор тут же нашел отклик у детей, они начали рассказывать, кому-то там, дедушкам, бабушкам приходили волонтеры, приносили еду, лекарства, доставляли. Кто-то с мамой шил маски, и они отдавали их друзьям, которые работали в медучреждении. Вот, и тут мы подхватили эту идею и решили задаться данной темой. Наш проект зародился, причем сотрудники нашего детского сада сами также стали благополучателями волонтеров во время пандемии. От персона грата доставили посылочку им, да. Также мы изготовляли с детьми книжки волонтеров юных, в которых дети отмечали совершенные добрые дела. Участвовали в благотворительных акциях «Дарите книги с любовью». Также наши ребята стали активными помощниками малышам, которые располагаются группа рядышком с нами. Проводились консультации для педагогов по технологии «Дети-волонтеры». Вся работа была направлена
на благотворительность, так скажем. Мы были юными волонтерами. Также этот проект нашел отклик и у родителей. Ходили в приют «Кошки за окошком», доставляли им корма, наполнители, игрушки. Поскольку детям до 14 лет туда нельзя, так как являюсь волонтером данного приюта, мы когда убираемся там, вот ребята потом пришли уже под закрытие, смотрели вот это вот все, чистоту. Также родители организовали выезд нас в конно-спортивную школу, которая к тому времени у них случился пожар. Мы с детьми вместе организовали доставку и продуктов и помогли эти продукты расфасовать, как говорится, за что нам была организована экскурсия по данной школе. Вы бы видели глаза детей, они были такие довольные, счастливые. Вот. У нас существуют также добрые традиции нашей группы. Мастер-класс для педагогов тоже проходит постоянно. Здесь представлен мастер-класс по вылиянию шерсти, эти значочки или кулончики мы также поступают средства, которые на них мы тратим на волонтерство. Точнее, вот в приют «Кошки за окошком» покупаем различные. Вот это все мы делали своими руками родителей. Тоже вырученные средства идут на благотворительность в приют. Также мы участвуем, активными участниками являемся проекта «Один хороший человек». На данном слайде представлено участие у нас в проекте «Разделяй, сохраняй». Здесь большая раскраска, которая проходила на Морозова 8. Мы с родителями и с коллегами участвовали в большой раскраске. За детьми было интересно наблюдать. Также наши коллеги очень охотно подхватили нашу идею волонтерства. Сотрудник по обслуживанию здания перед Новым годом сделал такие вот интересные елочки, устроил аукцион на своей страничке, вырученные средства опять же пошли на благотворительность. Что я хочу сказать в завершении своего выступления. Вся моя педагогическая находка была направлена на социализацию детей, чтобы они умели жить в коллективе, чтобы дети приобщались жить в этом мире, умели сочувствовать, сопереживать друг другу, слышать, слушать. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Светлана Владимировна. Спасибо. Коллеги, пожалуйста, вопросы членов жюри. Светлана Владимировна, скажите, пожалуйста, а кто автор технологии тимбилдинга? Я обратилась к технологии тимбилдинга совершенно случайно, когда искала варианты, чтобы видела в группе разобщенность. Вот. И сколько я не смотрела интернет-источников, есть авторы, которые описывают игры, но как такового автора я не находила. То есть автора нет. Автора нет. Но существует технология. Да, Есть слово. Хорошо. Ну, тогда вот в своей речи вы упомянули о том, что игры на сплочение, на сотрудничество, на развитие коллектива затронуты в работах Макаренко, Ильконина, Выгодского и так далее. Так вот, как тогда вы связываете технологию тимбилдинга с понятиями коллективизма, играми на сотрудничество, на дружбу и так далее? Я же говорю, эта технология тимбилдинг, она уходит корнями глубоко в советские еще времена. Со времен пионерских лагерей, да, это все на самом деле существовало. Так вот, у меня и вопрос-то в связи с этим. И она со времен Макаренко и Ильконина называлась тимбилдинг? Нет, раньше она называлась по-другому, это были... Ну, давайте. Я не туда иду, да? Все правильно, рассказывайте. Они просто имели... Я просто Да, хочу это для себя были игры уточнить. на сплочение коллектива. Они просто назывались по-другому. А сейчас это вот это новое слово тимбилдинг, заимствованное. Может быть, оно модное просто слово, Да, а я и игры... говорю, оно заимствованное слово. А может быть, это на самом деле также игры, у вас вот блоки раскрыты, да? Да. Вот. И второй вопрос у меня такой. Вы, когда нам раскрывали технологию тимбилдинга, вы
раскрывали нам блоки, состоящие из определенных игр на сотрудничество, там, на дружбу и так далее. Вот. А в теме, может быть, я немножко... Тема у вас вот тут, может быть, неправильно звучит. Я не знаю, я опять же уточняю. А тут вы заявляете о том, что формы детских видов деятельности. Вот помимо детской игры, на какие виды детской деятельности влияет технология тимбилдинга? Ну, допустим, физическое развитие влияет? Влияет. Речь влияет? Влияет. А это виды детской деятельности? Виды детской деятельности. Общение. Вот. Общение, физическое развитие. Это направление. Не буду больше вас смущать. Спасибо большое. Тимбилдинг, коммуникативная игра, если ребенок интроверт и никак не хочет Я вам ходить. приведу пример из собственного опыта. У меня был мальчишка, который пришел, ребята ко мне пришли в среднюю группу в прошлом году. Мальчик не шел на контакт ни с кем, кроме своей мамы. И одной девочки, которая впоследствии ушла в другой детский сад. Он даже вот на первом утреннике, который у нас был осенний бал, он просто стоял. Но как мы только начали вводить вот эти игровые игры, эту технологию тимбилдинг, он настолько вовлекся вот в это, да, и сейчас его не узнать. Вот, каким бы он ни был, интроверт, он все равно включится в это. Вот на своем опыте я это вижу, на своем примере, на мальчишке на этом. Какие игры тимбилдинга предпочитаете? Спортивные, интеллектуальные, творческие? разные И бывают. где используете? В Я течение тоже дня, скажем. В течение дня везде используем. И перед зарядкой можно перед занятием как-то их скомпоновать, чтобы, да. Ну, на прогулке это очень часто, потому что там территория позволяет. К сожалению, хоть и можно в помещении, мы играем игры малой подвижности, так скажем, да. А уже на улице игры более... Если я правильно поняла, все-таки тимбилдинг и коммуникативные игры это одно и то же? Билдинг – это игры, направленные на сплочение коллектива. Это не одно и то же. Спасибо. Светлана Владимировна, немножко можно с вами все-таки разобраться, да, потому что вот Екатерина Михайловна тоже, она такой вопрос хороший задала. У вас, пока вы рассказывали, у вас тимбилдинг ассоциировался, первое, с технологией, второе, с формой, третье, с играми. Так все-таки вот для вас это что такое? Технология. Технология, то есть все остальное мы отметаем, да? Ну, получается, формы, игры и так далее. Дальше, смотрите, вы хорошие там представления, теоретически нам показывали о том, что тимбилдинг – это командообразование. Команда образуется всегда для достижения какой-то цели. Да? Вот скажите мне, пожалуйста, для достижения какой цели образовывалась у вас команда или детский коллектив? Сплотить мой коллектив. Нет. Вы-то что хотели вместе с детьми сделать? Команду, коллектив-то для чего вы делаете? Тимбилдинг всегда имеет очень ограниченный эффект по времени, я бы так сказала. Ну, в зависимости от того... Можно еще раз? Вопрос, хорошо. Тимбилдинг – это формирование, ну, командообразование. Команда создается для достижения каких-то конкретных определенных целей. Для каких целей вы создаете команду или для вас это детский коллектив? Творить добро? Но для этого не обязательно создавать команды. То есть я к чему? Просто вы вот с этих позиций задумаетесь, да, тимбилдинге. Если мы достигаем, а какую цель-то вы будете с детьми достигать? Какую? Поэтому здесь, мне кажется, эти две ассоциации, я еще раз поддержу Татьяну Александровну, но неприменимы они в дошкольном возрасте. Хоть как бы вы нам тут не убеждали, нас каждый год пытаются в этом убедить, но, к сожалению, каждый год не получается это делать. И еще один момент. У вас очень хорошие вот эти, ну, как сказать, дела. Вот твори добро. Может быть, все-таки это ваша педагогическая находка? То есть связано с тем, что как не словами, а как делами формировать сочувствие, соучастие, сопереживание у детей, да? Вот что можно сделать. Может быть, вам как бы вот в этом направлении, ну, на будущее, я не про сейчас, да, вы понимаете, на будущее развернуться.
Бог с ними, с волонтерами, оставьте это тоже. Вы сама волонтер, это замечательно. Это мы тоже уже рассматривали, да? Но именно вот добрые дела, какие могут делать дошкольники по своему желанию, по своей как бы инициативе. Вот, может быть, в этом направлении вам посмотреть. Мне кажется, вот у вас здорово бы получилось, потому что, ну, доброе сердце, оно всегда чувствуется, да, у педагога, у вас это есть. Это второй момент, такие комментарии небольшие. И третий, я пока смотрела у вас сайт, меня очень, ну, мягко говоря, удивил тот момент, когда это все хорошо, что вы сотрудничаете там с Эковтором или с кем, с организацией, которая занимается раздельным сбором мусора. Это все замечательно. Я думаю, что в детском саду вы уже там контейнеры сделали и все это делаете. Меня, знаете, что покоробило вот в тех роликах, которые вы выкладываете, вы выложили на свой сайт? То, что вы специально создаете ситуации в детском саду, которые заставляют детей без их ну, как сказать, без их желания заниматься детей, сортировкой мусора. Да, у вас там было какое-то развлечение, когда вы специально разбросали бумажки и все остальное по территории детского сада. Вот просто ассоциации сразу с «твори добро» сделайте. Мы не издеваемся над детьми, мягко говоря, да? Вот как-то просто вот немножко такие вот диссонансы, они есть, поэтому вот, мне кажется, надо, это звучало во всем вашем выступлении, то есть если понимать, то надо понимать очень хорошо какие-то определенные вещи. Но мне кажется, вот добро вы понимаете на 200%, это правда ваше. Оно прям вот у вас так, знаете, вот мы сейчас смотрим с этой стороны, вот она картинка с ладошками, вот вы стоите, это вот действительно ваше. Спасибо. Не за что. Коллеги, есть еще вопросы какие-то? Светлана Владимировна, я вас хочу поддержать. Вы очень делаете благое дело, неважно, как оно представлено, наверное, вообще в целом, в смысле, да, вообще в большом смысле, тимбилдинг или еще как-то. Я думаю, что ваши дети, они чувствуют вот ваше, как говорится, плечо взрослого, да, ваше участие, ваше неравнодушие вообще во всех делах. И как бы мы это ни называли, технологии, еще как-то, мне кажется, то, что вы делаете вместе с детьми, коллективно, вот слово «коллектив», можно его сейчас тоже, наверное, по-разному назвать, да, но я так понимаю, что с точки зрения развития ребенка это все равно микросоциум, да, который вы создаете вместе с детьми, с родителями по вот каким-то делам, которые действительно являются добрыми. Поэтому что не как это трогает, в общем-то, души детей, это очень замечательно. Поэтому успехов вам, да, всего доброго. А мы приглашаем Екатерину Викторовну Петракову, воспитателя детского сада номер 12 «Золотой петушок» города Воркуты. Тема «Вдохновение детством». Ну, какая тема? Современные подходы в образовательной деятельности воспитателя дошкольной образовательной организации. Приветствуем еще разок. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые коллеги и члены жюри. Думаю, вы согласитесь, что одной из актуальных задач дошкольного образования на протяжении многих лет остается педагогическая поддержка игровой деятельности дошкольников. Ценность игры для детского развития признается практически всеми специалистами. Большинство педагогов и психологов разных стран приходят к выводу, что игре принадлежит очень жизненно важная роль в развитии ребенка. Именно игра является содержанием общения дошкольников, в ней складываются межличностные отношения и коммуникативные способности детей. Однако в дошкольном образовании и сейчас часто происходит подмена понятий, когда игрой называют любую деятельность, проведенную в игровой форме. Такая формальная игра не может выполнять развивающие функции ведущей деятельности и в результате этого теряет свой статус и превращается в игровую форму обучения, применение которой облегчает ребенку усвоение материала, получение новых знаний или способов действия. Это важно, но не является истинной игрой.
Организованные и поддерживаемые педагогом сюжетные дидактические игры играют значимую роль в обогащении игрового опыта детей и расширении его представления об окружающем мире, которые затем ложатся в основу самодеятельной игры. Еще Александр Владимирович Запорожец, известный советский психолог, изучающий закономерности психического развития детей, подчеркивал, что игра приобретает наибольшее влияние на психическое развитие ребенка, только переходя в форму детской самодеятельности, то есть игры, инициатива в которых принадлежит самим детям. А стоит ли учить детей играть? Многие родители были склонны считать игру не столь важной деятельностью для развития ребенка, как обучение или развивающие игры. Пока период самоизоляции не обозначил для родителей запрос на развитие игровых навыков, ведь он ярко выявил неумение большинства детей занять себя самостоятельно, развить самодеятельную игровую деятельность. Характерной чертой современной детской игры выступает ее структурная примитивность. Многие дети, к сожалению, оказываются не в состоянии развернуть последовательный связанный сюжет даже в условиях достаточного времени для игры и при наличии хороших игрушек и любого бросового и поделочного материала. Активно и эмоционально включаясь в игру, реально дети ограничиваются обыгрыванием игрушек и ситуаций, а то и просто манипулированием игрушками. Вместе с тем очевидно, что развитие детской игры не простое усложнение сюжета, а обобщение многообразного детского опыта и его практическое применение в условиях игры. В этом отношении огромное значение имеет правильное понимание педагогом значения детской игры и создание условий для педагогической поддержки развития игровой деятельности. Чаще всего воспитатели под такой поддержкой понимают организацию детских игр, создание подходящих условий, помощь детям по ходу игры в случае затруднений. При этом передача игрового опыта от взрослого ребенку происходит чаще всего сверху, объяснением или показом, но редко активным включением в качестве равноправного партнера. В результате это приводит к тому, что ребенок так и не получает собственно игрового опыта. Я строю педагогическую поддержку игры с опорой на комплексный метод развития самодеятельных игр, предложенный Светланой Леонидовной Новоселовой и Екатериной Васильевной Зворыкиной. Данный метод предполагает обогащение знаний детей, создание развивающей предметной среды, обогащение игрового опыта, активизирующее общение взрослого с детьми. Основой этого метода выступает развивающая предметно-игровая среда, которая позволяет не только реализовывать игровую деятельность и способствует развитию ребенка в ее процессе, но и создает благоприятные условия для развития самой деятельности, переходу ее к новым, более сложным формам, а значит задает перспективы дальнейшего развития ребенка. Большое значение для развития игровой деятельности имеют предметы-заместители. Но на определенном этапе, примерно к 5-6 годам, дети испытывают интерес к реалистичным игрушкам, маленьким копиям настоящих предметов и отказываются от широкого использования предметов-заместителей. Учитывая, что тематика игр к этому возрасту может быть невероятно разнообразной, дети часто не находят в игровой среде подходящих реалистичных игрушек. Они переходят на новый уровень игровой деятельности, когда начинают самостоятельно создавать игровую среду и атрибуты к ней для максимального соответствия игровым замыслам. Для этого предметно-пространственная среда должна быть насыщена разнообразным, неоформленным материалом, природным, бросовым. Природный материал, шишки, деревянные палочки, камни, растения, крупы обладают особой энергетикой и притягательностью для детей, побуждают чуткое отношение к природе, формирование созидательного способа восприятия мира.
неоформленных материалов в изобилии найдется дома. Коробки, баночки, рулоны обоев, разноформатная бумага, картон, трубы, ленты, веревки, сетки, крышечки, пластиковые бутылки, канцелярские принадлежности. Все может пойти в дело с легкой руки маленьких творцов и изобретателей. В использовании таких материалов лежит огромный исследовательский потенциал, позволяющий изучать свойства различных веществ и материалов, способов их крепления и взаимодействия. Такие материалы пробуждают фантазию и творчество. Игра с неоформленным материалом увлекательна, требует от ребенка наблюдательности, воображения, фантазии, умения подмечать характерные черты жизненных образов. Неоформленный материал дети охотно включают в свою игру с изменением пространства. Он направляет их на овладение пространством и его объектами, а также стимулирует их к пространственному трансформированию и перемещению. Так ребенок разворачивает свою игру. Идет поиск, анализируются предметы, и в ход идут все доступные ребенку средства. Используя в игре различные материалы, коробки, пробки, деревянные брустки, ткань, дети создают новые игровые целостные сюжеты. В работе с неоформленным материалом наибольшую педагогическую ценность имеет зарождение детской идеи, поиск подходящих материалов и процесс планирования и реализации задумок. Поэтому все материалы и инструменты должны быть доступны детям. Большинство из них хранятся открыто, чтобы ребенок мог быстрее определиться с выбором. Очевидно, обогащение представлений детей об окружающем мире способствует становлению все более сложных игровых сюжетов. Вместе с тем и игра часто становится импульсом к получению новых знаний или их применению. Дети в игре проживают, осмысливают окружающую действительность. Например, идея нарисовать себя в полный рост переросла в беседу о том, что рост и единица измерения роста, и дети с увеличением стали измерять рисунок. Вооружившись строительной рулеткой и в любой детской идее, чуткий педагог может найти образовательный потенциал и натолкнуть детей на новые вопросы и новые открытия, используя активизирующее общение с детьми для обогащения знаний и формирования новых способов деятельности. Для развития конструктивных навыков и инженерного мышления детей подойдут объемные предметы, коробки, трубы. Гендерные различия хорошо видны в воплощенных идеях детей. Если девочки решили, что им в группе нужен кукольный домик, то мальчики спроектировали целый город на полу, проложили дороги и тоннели, построили многоуровневую парковку для автомобилей, магазины и станции. Возможно, с точки зрения взрослого, самодельные игрушки недостаточно функциональны, недолговечны и не так эстетичны, как приобретенные в магазине или созданные руками взрослого. Но для детей они являются предметом особой гордости, воплощением его замыслов и потому имеют наибольшую ценность. Возможность организации сюжетов, идущих от инициативы самого ребенка в игровом пространстве, соответствующим его замыслам и представлениям, обеспечивает подлинно развивающий характер такой среды, включающий в себя самодельные игрушки и самодельную игровую предметную среду. Ведь умение создавать игрушку – это умение создать орудие своей деятельности, организовать собственную деятельность в соответствии со своими потребностями. В целях педагогической поддержки сюжетно-ролевой игры в своей работе я использую разработанные пособия, позволяющие расширить игровые сюжеты и игровой опыт детей.
хочу вас познакомить с моим пособием «Чемоданчик игр». Оно представляет собой коробку в виде небольшого чемодана, в котором находятся наборы кубиков и карточек. Кубики обладают сменными картинками. Так отдельные кубики могут предлагать детям необычные сюжеты, места локации, игры, игровые роли и многое другое. На начальном этапе, когда дети еще затрудняются с выбором интересного всем сюжета игры, кубики могут раздвинуть границы детского воображения, сочетать несочетаемое и дать представление о настоящей свободе детской игры. Использование кубиков само по себе вызывает у детей радостные эмоции, как игра в игре. Полученный результат обсуждается всеми детьми и позволяет избежать конфликтов при выборе сюжета и ролей. Другая моя наработка в этом пособии – тематические карточки игр. Такая карточка является небольшой памяткой, позволяющей детям самостоятельно вспомнить или изучить возможные роли, действия персонажей и атрибуты игр. Такие карточки позволяют детям обогатить игровой сюжет без участия взрослых. Карточки я составляла на основе профориентационных игр, любимых мультфильмов и сказок детей, а впоследствии дети стали создавать собственные карточки по придуманным играм. Кроме этого, в чемоданчике находятся карточки с вариантами игр бродилок, ходилок, прыгалок, путешествий, которые дети могут сами выложить на полу, столе или стене при помощи листов бумаги, скотча, баночек и других предметов, а сюжет дети придумывают сами. Уважаемые коллеги, я работаю в дошкольном учреждении, которое имеет статус федеральной инновационной площадки Национального института качества образования. Наш коллектив апробирует образовательную программу «Вдохновение», где центральная идея самодеятельность ребенка, поддержка его инициативы. Знаете, это непросто. И далеко не все пока у нас получается, но я абсолютно уверена в двух ключевых моментах. У ребенка в детском саду должна быть возможность играть самостоятельно. Самодеятельные игры очень важны для детского развития, и игровая самодеятельность нуждается в педагогической поддержке. А для этого воспитателю, конечно, нужно меняться, перестраиваться, вдохновляться детскими идеями. В рамках конкурсных мероприятий я хочу поделиться с вами моим арсеналом педагогических приемов, поддержки детской самостоятельности, моим опытом создания в детском саду условий
для детской игры и творчества. Спасибо за внимание. Спасибо, Екатерина Викторовна. Спасибо. А, пожалуйста, вопросы членов жюри? Да, есть вопросы? Долго задумались, да, на варианте просмотренного фильма? Да? Да, вопросы, пожалуйста. Екатерина Викторовна, может, я такую немножко уточняющую для себя, для вашего понимания вопрос вам задам. А вы тематику современных игр детей дошкольного возраста как-то вот обобщали, систематизировали, видели, во что играют современные дети, какова тематика современных игр? На данном этапе тематика современных игр, конечно, основана на новых мультфильмах, которые транслируются сейчас в новых технологиях, но хочется, чтобы они не забывали те игры, которые были раньше. Сейчас у них на первом плане больше инициатива даже в игре злых каких-то героев, которые более яркие, а раньше, наоборот, был спор у них, кто будет играть добрых, а не злых Это героев. все понятно. Вот мне бы хотелось какой-то конкретики, потому что вы, как никто другой, близки к детям и наблюдаете за ними настолько много, да, в течение всего дня пребывания ребенка, что даже такой вопрос, когда я задаю студентам после практики, в какие игры играют дети, они затрудняются ответить, они их не видят, они почему-то немножко не нацелены, да. Вот вы как педагог уже со стажем работы, да, вы все равно ведь видите, во что играют дети, каких персонажей, они прям вот конкретно. Конкретные персонажи — это последние, такие как сиреноголовые, которых они строят. Это те персонажи, которые многим не знакомы. Например, я с ними познакомилась от детей. Это все в основном монстрики всякие, то есть они сейчас играют в таких персонажей и обыгрывают их, которые отслеживаются в компьютерных играх, и это большая проблема в нынешнее время, потому что большой доступ идет к компьютерам, гаджетам, родителям некогда уделять внимание, и они основывают игры в основном на результате просмотренных вот этих мультяшных компьютерных игр и всего строят свои игры. Ну, а теперь давайте вернемся к вопросу того, что игра — это компонент социализации ребенка, да? То есть как современный ребенок социализируется, принимая на себя ту или иную роль, и как мы в этом ему помогаем? Помогаем ли мы ему, как педагоги? Игра — это вообще любая сюжетно-ролевая игра для наших детей — это очень сложный вопрос, и многие не умеют этого делать. Поэтому мы с нашей помощью даем им такие же вот пособия, как и карточки, которые помогают им развить эту игровую деятельность. Вы знаете, ребенка учить игре не надо. Ему нужно дать опыт представления о том, что происходит в окружающей деятельности. И ребенок выложит это через призму своего понимания, своего видения и так далее. Да? То есть почему многие ученые говорят, почему игры нет? Потому что педагоги вмешиваются в игру. А мы не должны вмешиваться в сюжетно-ролевую игру, я про нее имею в виду речь. Да? То есть ребенок должен сам, да, найти выход, принять на себя определенную роль, ну и пронести сюжет игры, тот, который он самостоятельно задумал. А когда мы постоянно руководим и направляем, это уже не игра ребенка. Да, это игра педагога. Его желание больше отработать свободы, какие-то образовательные задачи. Согласна с вами. Больше давать детям свободы, но в помощь для начала можно изготовить какие-то им
пособия, чтобы они могли научиться развивать эту игровую деятельность. Ну, Как то, только что они вы- научатся, у них дальше оно само по себе. И я говорю, очень помогает все вот эти не конструкторы, которые излюбленные машинки, а то, что действительно всякие бросовые материалы. Они из них творят такие чудеса, просто даже иногда сам со стороны наблюдаешь и удивляешься, что можно из какой-то коробочки или трубочки сделать такие вещи. Мгм. И то, что вы здесь позиционировали как самодеятельную игру, наверное, имеет место жить, да, потому что то, что сделано руками детей, это вот то и греет им душу, то и развивает их воображение, и, соответственно, строит их сюжетную линию в отношении игры, в отношении применения себя в ней, да, как личности. Игра — это проба ребенка в социальной Да, соглашусь жизни. с вами, конечно. И они бережнее относятся к этим игрушкам, изготовленным своими руками, чем к тем, которые приобретены в магазине. Екатерина Викторовна, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, во-первых, хочу поблагодарить вас за очень красивый ролик. Я так думаю, что помогали его вам делать ваши коллеги, поэтому большое спасибо. Екатерина Викторовна, хотелось бы с вами немножечко профессионально поговорить. Можно, да? Скажите, пожалуйста, вы свободную игру ребенка как понимаете, лично вы? Свободная игра — это дать ребенку свободное пространство и отпустить, дать волю фантазиям его. То есть, ну, согласитесь ли вы со мной, что свободная игра или самодеятельная игра — это игра по собственному замыслу Конечно, ребенка? конечно, Согласитесь, да? конечно. Тогда хорошо. Скажите, пожалуйста, с какой целью были созданы ваши пособия «Чемоданчик игр»? Для того, чтобы дать возможность на каком-то начальном этапе научиться детям мыслить шире и создавать эти игры самостоятельно и без помощи взрослого. Ну, вы же только что сказали, что свободная игра, она по замыслу своему ребенка. Любая дидактическая игра и вообще любая игра с правилами — это замысел другого человека. И здесь вот чемоданчик идей с вашими картами и так далее, это ваш замысел. И по сути, ребенок, если берет эту игру, это не его свободная игра. Это создано для того, что в силу нынешнего времени дети не умеют играть в ролевые игры, сюжетно-ролевые игры самостоятельно. И для того, чтобы они научились и в дальнейшем самостоятельно эти игры организовывали, все равно нужна помощь, немножечко. А я надеюсь, обязательно в последующем не понадобится им ни мои пособия, ничего. Они смогут сами реализовывать то, что они задумали. Хорошо, просто немножко противоречите именно понятию и свободной, и самодеятельной игры. Но это первый момент. Второй момент. Назовите, пожалуйста, условия для развития свободной игры детей в группе. Самое главное условие — это предметно-пространственная среда, организованная для тех же игр, чтобы была доступная она, полифункциональной, чтобы дети могли использовать любой предмет для организации этой самостоятельной игры. А еще? Ну, я вам помогу немножко, да? Да, Чтобы конечно, дальше задать конечно. вопрос. Условия очень простые. Это должно быть время достаточно, Обязательно, да. потому что для того, чтобы развернулась свободная игра, нужно не менее 20 минут. Да. Поэтому у меня прямой к вам вопрос. В 9 часов утра что начинается в вашей группе? 9 часов утра. У нас есть занятия, которые предусмотрены специалистами, такие как музыкальный руководитель. Нет, и в вашей инструктор группе. по Вот в 9 физкультуре. часов утра каждый день, кроме физкультурных, музыкальных, что Обязательно начинается? мы начинаем с утреннего круга, с приветствия. А если мы об игре? Об игре. В утреннем круге обязательно есть какие-то игры все равно на поддержание. Мы о свободной игре ребенка, да? То есть Каждый время... ребенок, приходя в детский сад, прежде чем начать какую-то даже образовательную деятельность, все равно уделяет внимание своей свободной игре. У них есть какие-то интересы, кто-то увидел что-то по пути в детский сад, и он переносит это на свободную игру в группе. И к нему присоединяются многие другие ребята. Хорошо, еще когда в течение дня у вас есть время для свободной игры? Программа вдохновения не задает каких-то жестких рамок, то есть игра может образоваться в любой момент. То есть и даже если ребенок был чем-то занят, а потом вспомнил вдруг что-то, он может спокойно переключиться и... Хорошо, вы как воспитатель какую позицию занимаете, если вы видите, что ребенок играет,
а его приглашают пройти в физкультурный или музыкальный зал. Вы как воспитатель какую позицию занимаете, вернее, прошу прощения, по отношению к этому ребенку? Ну, я занимаю сторону ребенка. Если ребенок продолжает играть, и ему это интересно, естественно, его никто не отрывает. У нас есть для этого помощники, которые, допустим, все ушли, а ребенок продолжает игру, не прерываем. Спасибо. И еще один вопрос, связанный с местом для игры. Да? Ну вот вы нам очень так показывали группу с разных сторон, но я вам сразу могу сказать, что в той группе, которую вы нам показывали, места для свободной игры, таких больших детей, его не хватает. У нас есть дополнительные отдельные места, где дети играют. У нас и лабиринты, очень много мест, где ребенок может провести время. То есть, если у него там родилась какая-то идея, мы можем пойти в любой другой зал. И ПДД у нас зал есть, правил дорожного движения. Поэтому у нас есть где развернуть это Вы все. отпускаете детей самих пройти в эти помещения? Нет, обязательно у нас есть помощники, кто может сопроводить. Не очень понимаю, но ладно, спасибо. Я знаете, какой вопрос, Екатерина Викторовна? Вот, ну, понятно, что дети, они в творчестве, да, они такие исследователи, мастерят очень хорошо. А вот в процессе деятельности, когда они мастерят из материалов, да, вот каким-то образом вы с ними рассматриваете там способы поделок, там способы соединений, вырезания окон, там еще чего-нибудь. Вот как это Обязательно происходит? Они спрашивают, задают вопросы, обязательно это показываем, рассказываем. И наглядно, и так, теоретически. И большие бутафорские ворота или что там было, они да, где хранятся-то у вас в группе. потом? Это все находится в группе, и они никому даже не дают. Их там уже и подклеили 10 раз, оторвалось, они это ремонтируют, и для них это ценно. Потому что они это делали самостоятельно, готовили, факелы к этому замку готовили. У нас был проект, и они очень-очень тесно связаны со своими изготовлениями и не хотят с ними расставаться. Несмотря на то, что оно уже совсем не эстетично выглядит. Да, вот в связи с этим тоже ведь вопрос. Дети ведь могут нам, как говорится, натворить всего, да, там, из различных материалов. А как вы с этим справляетесь с точки зрения вот хранения, там, применения, наверное, да, в группе? Вот как, если вот много уже всего? Ребята это все сохраняют в случае, если что-то разрушается. Они подремонтируют, потому что у нас в доступе и скотч, и всякие ленты. Они где-то дополняют, может, что-то, где-то увидели новое там в мультфильмах или где-то, они это дополняют, обновляют и сохраняют. Выбросить ни в коем случае не дают. Как вы относитесь сами вот к тем героям, которые приходят, ну, не всегда, наверное, они положительные, да, а детям нравится? Как вы относитесь к этому? Поддерживаете детей или как-то разъясняете? Или как-то беседуете? Или вот как? Мы проводим обязательно беседы, стараемся разъяснить, что есть и такие герои негативные, но стараемся все равно перевести на более положительные, потому что негативные герои все равно вызывают очень большую агрессию у многих детей. Допустим, те же драки, стрелялки и все остальное. Но, к сожалению, сейчас это у них, и, наверное, это большая проблема нашего общества. В силу нехватки времени родителей, они предоставлены большинство сами себе и гаджетам, и на фоне этого, получается, больше негативных героев они принимают на себя, потому что они ярче. У нас раньше были ярче добрые герои, а теперь все совсем наоборот. Поэтому беседуем, разъясняем, спрашиваем, почему нравится. Ну, наверное, вот цель, коллеги, вот очень много говорили о свободной игре. Наверное, цель свободной игры – это, в общем-то, обогащение сюжетов, да? А чтобы сюжеты обогащались, у вас для этого все есть. То есть у вас есть дети, которые активно сооружают что-то, да, у вас есть материалы, из которых они могут это сделать. Но вот фантазийность сюжетов, она как-то, то есть источники сюжетов, они откуда-то должны черпаться. Да, наверное, из каких-то совместностей, проживания различных ситуаций вместе, да, вот, наверное, оттуда какие-то вот источники сюжетов должны быть. То есть тогда они постепенно могут вытеснять, наверное, да, вот
тех Да, героев, конечно. которые доминируют над Конечно. детьми, да? Вот я думаю, что, наверное, в этом Да. смысл. Мгм. Есть еще вопросы? Коллеги? Спасибо большое, Екатерина Викторовна. Спасибо. Коллеги, минутный перерыв.
Уважаемые коллеги, мы продолжаем. Мы рады приветствовать вновь присоединившихся к нам. И мы приглашаем Валентину Алексеевну Чупрову, воспитателя детского сада номер 3 села Ижма. Тема «Многофункциональное пособие. Самооценка». Пожалуйста, Валентина Алексеевна. Поприветствуем. Добрый день, коллеги, уважаемые жюри. Разрешите представить авторскую разработку «Многофункциональное пособие. Самооценка». Я считаю, наша задача как педагогов обратить особое внимание к актуальной теме формирования у дошкольников произвольности в поведении. Цель данной методической разработки – помочь воспитателям более успешнее сформировать способность ребенка сознательно управлять своими действиями и контролировать их. Каждый вечер, оценивая свое поведение, ребенок постепенно сам начинает предъявлять себе определенные требования, причем добровольно, без нажима. По требованиям ГОС выпускник дошкольного учреждения – это инициативный, умеющий подчиняться правилам и социальным нормам, способный адекватно оценивать результаты своей деятельности, контролировать себя и уметь корректировать свою деятельность ребенка. Инициативность – это способность предпринимать попытки к реализации возникших собственных идей, и он является формирующим качеством произвольного поведения в дошкольном возрасте. Ведь к старшему дошкольному возрасту ребенок уже действует иногда без помощи взрослого. Инициативный ребенок умеет сам выбирать и организовывать игру, найти себе занятие. Самостоятельность тоже связана с инициативностью. Самостоятельность проявляется в способности осознанно принимать решения и в умении не поддаваться влиянию различных факторов, препятствующих достижению поставленной цели. То есть ребенку необходимо уметь контролировать свои действия. Самоконтроль является составной частью любого вида деятельности человека и направлен на предупреждение возможных ошибок. С помощью самоконтроля человек всякий раз осознает правильность своих действий, в том числе и в игре, в обучении и в труде. Его проявление и развитие определяется требованием общества к поведению человека. Под произвольностью психологии понимает сознательную саморегуляцию поведения. Иными словами, умение подчинять себя правилу. Определение произвольного поведения дает в теоретических подходах Эльконин Даниил Борисович. Ребенок владеет произвольными формами поведения, если умеет регулировать свои действия в соответствии с правилами, образцами, нормами, выработанными обществом. Дошкольник может осознанно управлять и контролировать свое поведение. Но этому нужно учить. Малыш еще не знает, что такое правильно, что такое неправильно, с моральной стороны, что такое хорошо, что такое плохо. И тут на помощь приходит общение со взрослыми. Родители и педагоги объясняют малышу, что такое хорошо, что такое плохо, что нельзя делать, что можно. Но такие методы обучения нравственности редко приводят к успешному формированию именно произвольного поведения. Ребенка нужно увлечь, чтобы у него появилось желание соблюдать конкретные правила и установки. А как? Я решила этот вопрос с помощью пособия «Самооценка». Считая самооценку наиболее сложным продуктом сознательной деятельности ребенка, Борис Герасимович Ананьев отмечал, что ее исходные формы являются прямым отражением оценок взрослых. А подлинная самооценка появляется тогда, когда наполняется новым содержанием, благодаря личному участию в ее производстве самого ребенка. Придерживаясь стандартов ДО, развивающая предметная среда должна быть в детском саду многофункциональной. Поэтому дидактическое мое пособие «Самооценка» универсально.
Задачи пособия – это формирование произвольного поведения, адекватной самооценки, развитие временных представлений, закрепление цветов, закрепление чисел, геометрических фигур. Это пособие затрагивает познавательную, социально-коммуникативную, художественную, эстетическую, речевую, образовательные области. Предлагаемая методическая разработка дидактическое пособие будет полезным и легким в применении воспитателями для формирования адекватной самооценки детей, произвольного поведения и деятельности, закрепления знаний, а также в трудовом воспитании. У нас, например, в обязанность дежурных входило каждое утро отмечать следующий день. Сегодняшний день. Пособие сделано так, чтобы каждый день ребенок может что-нибудь откреплять, прикреплять. Таким образом задействован не только зрительный канал восприятия, но и чувственный. Дидактическое пособие самооценка – это обычная магнитная доска. Вот она так у нас выглядела в 2017 году. Это первый раз я делала для своих птенчиков, они у меня переходили в подготовительную группу. Вот так она выглядела. Сейчас я немножко усовершенствовала. Времени неделя, месяц, год. В середине доски 3 прямоугольника, окрашенные хроматические цвета, белый, серый и черный. Магниты разных цветов и размеров по количеству детей в группе. Это пособие должно висеть в таком месте, где ребенок может уединиться, подумать и оценить свое поведение. Как же работает это многофункциональное пособие? Каждое утро, после утреннего круга, где определяем, какой сегодня день, с помощью галочек дежурный отмечает сегодняшний день. Вечером, перед уходом, ребенок берет свой магнитик. Они все разные. У каждого ребенка свой магнитик отличается цветом или же размером. Мы еще вот подписывали. Для чего? Ну, чтобы немножко контролировать. Сама-то все магнитики не запомню, какие. И это больше, наверное, для меня. Вот. Так. С черного прямо потерялась. Вечером перед уходом ребенок берет свой магнитик с черного прямоугольника. Ребята сами называли его гаражом, потому что они там как бы складируются. Они сами назвали его. Кстати, самооценка, они тоже сами дали название. И, оценив свою деятельность и поведение, ставит на белый прямоугольник. Это означает, что он доволен своим поведением, все сделал, что запланировал сегодня, не мешая другим ребятам. Серый прямоугольник означает, что он недоволен своими действиями. Утром каждый ребенок сам спускает магнитик в гараж. При этом ребятам порекомендовано вспомнить, почему он поставил именно на этот прямоугольник. А днем это пособие можно использовать для индивидуальной работы воспитателя с ребенком. Ребенок может самостоятельно закреплять какие-то знания. Дети могут взаимодействовать с друг другом. Они очень любят друг другу давать разные задания. Таким образом, придуманное мною пособие позволяет закреплять дни недели, времена года, числа и цифры, месяцы, в каком времени года тот или иной месяц, дату рождения, цвета и многое другое. А главное, поступлению в школу дети научаются управлять своим поведением, оценивать в общем качество своей деятельности, адекватно делать самооценку. Спасибо за внимание. Спасибо большое, уважаемая Валентина Алексеевна. Вы там больше нет у вас, да? Просто пролистайте, может быть, да, до конца вашу презентацию, может быть, что-то там еще осталось.
пожалуйста. Или все всё. уже? Хорошо. Просто, видите, это я вводила в 2017 году. У меня, ну я ведь не думала, что я приеду выступать тут на конкурс республиканский. Спасибо за честность. Да, Хорошо. это из моего этого. Опыта, да? Да, опыта. Хорошо. Спасибо, уважаемые члены жюри. Пожалуйста, вопросы. Я думаю, что на правах того, что у нас Екатерина Михайловна все-таки является педагогом-психологом, я думаю, что первый вопрос задаст Екатерина Михайловна. Добрый день, очень приятно. Спасибо за представленный опыт, за свое пособие, которое вы представили. У меня такой вопрос. Я немножко, может быть, не поняла, да. Вот. Скажите, вот ребенок, когда оценивает, вы, если я правильно поняла, вы упомянули о том, что он потом уже рассказывает, да, что произошло, когда на следующий день. Я правильно поняла? Просто порекомендовано вспомнить, а почему я на серенький пошел? А что было вчера у меня не так? Мгм. Это я их не... Вот вначале Мгм. я еще немножко контролировала. Это они сами все делали. Мгм. Вот иногда они... Простите. Мгм. Иногда они вот так... Родитель пришел, они быстренько куда-то поставили, не задумываясь. Мгм. А иногда... Ага. А как же здесь и сейчас, когда ребенок совершил, ну, вот скажем, какой-то поступок, да, который может быть оценен его сверстниками не со стороны, не очень правильно, да, вот, а мы ему предлагаем вспомнить, а уже это в прошлый день, все это прошло, уже новый день начался. моего опыта. Необходимо ли вспомнить? Нужно ли это? Вот давайте разберем один случай. У меня Ваня Терентьев что-то стоит. Мама, я говорю, Ваня, уже мама пришла, что ты там думаешь? На белый хочет поставить. Но я говорю, ставь, иди. Не знаю, как тут поступить. Но я говорю, Ваня, я уже забыла обед. Он довольный, выходит домой. Но он уже осознал, что он был неправ, получив замечание. Мгм. А как родители к этому относятся? Родители. Ага. Ну, конечно, я не говорю, что они 100% все приняли. Были родители, что просили отметить свое поведение. И дети возвращаются. Это еще в глубине группы. Пособие, так вот, у нас вот тут балконная дверь, а там в умывальную комнату. И как бы надо вернуться через всю группу. Ребенок спешит домой. Возвращались и отмечали. Многие родители просто просили. До этого, можно еще я скажу, почему? До этого у меня опять они определяли деятельность в старшей группе. Вот на этой же магнитной доске просто было по-другому оформлена деятельность. Ну, там эти зоны. И это пособие было у меня прямо перед дверью. Они заходят и сразу выбирают, чем он хочет заниматься, какой деятельностью. А вот в подготовительной группе уже мы оценивали свое поведение. У меня вопрос тогда, просто любопытство. Какое поле было больше занято, белое или серое? Ведь дети дошкольного возраста имеют завышенную самооценку. Ну, чувствовалась эта завышенная оценка. Им хочется быть белыми, пушистыми. Вот тут, например, Макар отмечает два магнитика наверху, два магнитика внизу. Но больше, конечно, белые. Но добиться произвольности поведения в подготовительной группе не всегда всем удается. Ну, в Так принципе, это норма, да. А вот тогда такой еще вопрос. Скажите, пожалуйста, а были ли дети, которые постоянно ставили свои фишки на серое поле? Но я И тоже как вы с ними работали? на это я обращала внимание, но я не замечала, что вот я из-за чего я отметила, например, имена, чтобы именно проследить это, чтобы не было заниженной самооценки. Вот это у меня всегда, чтобы у меня дети были нормальной самооценкой. Они у меня очень активные. Спасибо большое. А бывает ведь так, что ребенок просто не замечает и не понимает того, что он совершил что-то вот не такое, скажем,
неправильно, да, поведение, и вот действительно ставит себя на белое, да, а вы замечаете и видите, что он там, скажем, по отношению к сверстнику поступил неправильно. Как в этом случае? Беседу нам с ребенком еще никто не отменял. Беседуем, отметим, Что он не прав, да? что он не прав. А у меня, например, даже вот про сиюминутное вы говорите. У меня такое выражение есть, не знаю, правильно или неправильно. Ты не прав. Ты не прав в этом деле. Ну, еще И такой, они меня очень хорошо понимали. ну, еще такой вот вопрос, да, самооценка, ты сам себя оценивать. Да. Стоит ли его, эту самооценку на публичность выставлять перед всеми детьми? Мгм. Ну, во-первых, про публичность. Может, не все знают, у кого какой магнитик. Они уходят, никто не обращает внимания, что вот Макар пошел там отмечать свое поведение. Это же, когда дети уходят, это даже сама ты не всегда заметишь, кто там подошел и отметил. Так ведь? Дети уже в подготовительной группе некоторые читают, и они очень внимательны и наблюдательны. Но у меня дети умели радоваться успехам своих товарищей. Ну и умели сопереживать. Просто умели, потому что у меня они выпустились, а сейчас у меня группы нет. Валентина Алексеевна, вы знаете, у меня тоже тут такой зароились вопросы в моей голове. Значит, 3 года вы этим занимаетесь? Нет. Не 3? Это только год. А, только- Подготовительной группы, да. только год. Сейчас я сделала новую, меня заинтересовалась одна старшая группа, вот, и они хотят применить на следующий год. Мгм. Да, я То есть с год обменным работаю. вы наблюдаете, да, именно наблюдаете за поведением деток вот в данном пособии, как они ставят какие магнитики себе, да? Как оценивать их поведение? Как оценивают свое поведение. Вот, Валентина Алексеевна, вот такой вопрос, ну вот чисто вот от души, да? Постарайтесь, пожалуйста, ответить, если, конечно, сможете. А вам это действительно нужно? Вот если так вот посмотреть, Это- вот это вот пособие вам в группе, оно зачем? Оно, во-первых, многофункциональное, не только самооценка. Так. Ведь, а почему не нужно? У меня Мгм. цель, чтобы у меня дети пошли подготовленными в школе. Так ведь? Так. Чтобы они могли... Им Ага. все равно в школе придется подчиняться каким-то правилам. Понятно. То есть это ваша цель. Но Ага. год тоже такая цель, между прочим. У нас ребенок какой должен быть? Я вам читала. Так. Ага, так. Умеющий подчиняться правилам. Умеющий подчиняться. Есть такая фраза во ВГОС у нас. Я это взяла от рождения до школы с ожидаемых Ага. результатов. Так. Вот, Валентина Алексеевна, у вас и у вас, и у ваших коллег, у всех будет занятие послезавтра и послезавтра. Вот и попробуйте себя поставить на место ребенка, если мы вам повесим всем дружно такое пособие. И заставим еще делать и подчиняться это в течение года. Вот как вы считаете, у вас, как у практиков, вообще желание будет перед своими коллегами ставить магнитики каждый день? На то поле, которое действительно будет верное, исходя из замечаний заведующей, старшего воспитателя, коллег, родителей. Как вы сами на это посмотрите в течение года, от сентября по июнь? Во-первых, было сначала отмечаем поведение. Но это не реализовывалось. Это не каждый день они отмечали. Когда хотели. Все-таки когда хотели. Да, это не Мгм. каждый день было так. Это просто каждый день ты не можешь ребенка, все 20, когда они уходят, когда ты занимаешься индивидуальной работой, ты ведь не стоишь около этого пособия. Он хочет. Ну, он очень не хорошо, что вы стоит. не стоите все-таки рядом с ним. Почему так? Нет, не стоим. Мгм. А родители просят, да? Были у нас, вот Лазарев у меня, Егор, мама просила.
Мгм. Оцени хотя ангелочек был, ничего у него такого поведения не было. Ну, здесь, коллеги, конечно, может быть, вот так субъективизм как-то сработал. Я бы, конечно, очень бы так задумалась, да, хотела бы я, чтобы мой ребенок подходил. Ну, ладно, хорошо. Спасибо, уважаемые коллеги. Валентина Алексеевна, у меня к вам может быть такая информация просто для размышления, да, для вас. Вот скажите, пожалуйста, во взрослой жизни важно уметь следовать, вернее, важно уметь следовать правилам? Как вы считаете? Ну, во взрослой жизни, вот человеку взрослому важно уметь следовать правилам. Ну, конечно, мы живем все равно по правилам. Тогда вот мы следуем, и сейчас вы наблюдаете за своими воспитанниками, но явно у вас уже не первый выпуск, да, с благодарностью к вам мы это отмечаем. Скажите, пожалуйста, и вообще из опыта, дети следуют лучше, легче каким правилам? Которые установлены кем-то или которые ими устанавливаются самостоятельно? Это вам для размышления просто. Вот как вам кажется? И вообще человек вот легче следует, когда ему навязали какое-то правило, или когда он все-таки сам к этому пришел? Ребенок это не только подготовительная группа. Он формируется с самого рождения. Ребенок родился и уже где-то какие-то волевые усилия делает, например, через 2 месяца, чтобы послушать, какой там звук. Так ведь? Это же формируется постепенно. У них уже такое как бы подчинение правилу, это как бы обязательно получается. Ну, например, каким правилам? Подчинение каким правилам? Умение слушать друг друга, да? Да. Хорошее правило? Хорошее. Хорошее. Вот скажите, дети когда будут ему следовать легче? Когда они сами поймут, что так надо? Либо когда вы им 10 раз скажете об этом? Когда им легче это будет Ну, сделать? конечно, когда сами. Но сами просто так родить это правило не могут. Мы должны им это все рассказать. Так ведь, когда я вводила это пособие, я им все рассказала, что оцениваем. Как вы ведете себя на занятии, на прогулке, вы кому-то помогли, вы у кого-то отобрали игрушку. Все оцениваем. Ну, видите, что здесь как бы неоднозначное такое отношение, да, вы понимаете к тому, о чем вы говорите. Может быть, это связано с тем, что вы, как сказали, уже 3 года назад, и вроде как не постоянно используете, не смогли понять, принять, или там еще найти какие-то примеры, поэтому мы вас благодарим, да, благодарим, спасибо за представленный материал. И дальше к профессиональному разговору, да, можно поблагодарить Валентину Алексеевну. Ну и дальше к профессиональному разговору мы приглашаем педагога, музыкального руководителя. Нет, сейчас мы решили, что мы про еще 2 наших участниц, а потом мы сделаем перерыв. Тогда мы делаем перерыв на 15 минут. Поэтому, пожалуйста, время сейчас, который час? Подскажите, пожалуйста. 7 минут, значит, во сколько? 15:25 встречаемся. Сейчас вы? Нет. Нет, нам надо только попробовать презентацию. Нам тоже. Давайте. Здравствуйте, Татьяна Валерьевна. Я служу. Мышкой будешь или презентатором? Нет, давайте. Подожди, вот презентатор. Или мышкой будешь? Она, видишь, неудобно. А подожди, а можно вас? Вели. Вот папка у нас, Елькина, в правом углу. А, просто
Уважаемые коллеги, уважаемые участники конкурса, я надеюсь, что вы все здесь, уважаемое сопровождение. Мы продолжаем наши конкурсные мероприятия. И сейчас к проведению первого конкурсного мероприятия «Педагогическая находка» приглашается Ирина Леонидовна Хамутинникова, да? Музыкальный руководитель из детского сада номер 1 поселка городского типа Троицко-Печорск. Очень примечательно, что Троицко-Печорский район у нас впервые представлен за 12-й год проведения конкурсного мероприятия «Воспитатель года», поэтому очень надеемся, что Ирина Леонидовна очень достойно представит свой муниципальный район. Поэтому, пожалуйста, вам слово. Начинайте. Спасибо. Добрый день, уважаемые члены жюри. Здравствуйте, коллеги. Мир полон запахов, красок и звуков. Удивителен мир звуков, окружающих нас. Ярких и тусклых, прозрачных, бархатных, хрустящих, сияющих и колючих. Это целый звуковой космос, который является неотъемлемой частью нашей жизни. Мы все знаем, какого цвета небо, огонь или ночь. А как звучит ночь? Задавайте себе и детям подобные вопросы как можно чаще. Из ответов на них рождается чарующая детская музыка.
Сегодня я хочу поделиться с вами сокровищем, которое я отыскала 3 года назад. Моей педагогической находкой является технология Карла Орфа «Шульверк» или «Музыка для детей». «Шульверк» — это 5-томная антология музыки для детей. Она собрана и обработана австрийским композитором и педагогом Карлом Орфом для пения и танцев с аккомпанементом ансамбля орф-инструментов. Каждая небольшая пьеса представляет собой простейшую партитуру, доступную в исполнении даже самым маленьким детям. Карл Орф был убежден, что для детей нужна своя, особая музыка, специально предназначенная для музицирования на первоначальном этапе. Она должна быть доступна переживанию в детском возрасте и соответствовать психике ребенка. Это не чистая музыка, а музыка, неразрывно связанная с речью и движением. Такая музыка есть у всех народов мира. Карл Орф назвал ее элементарной музыкой и сделал основой своего шульверка. Нотные записи партитур в шульверке были записаны Орфом, чтобы дать толчок фантазии педагога для творческой импровизационной работы с моделью. Запись модели шульверка показывает лишь способ делания. Элементарная музыка предназначается не для воспроизведения, а для творческого самовыражения детей. Основным предназначением шульверка является первичное приобщение всех детей, независимо от их способностей к музыке, раскрепощение индивидуально-творческих сил, развитие природной музыкальности. Это особая разновидность учебной игры. Обучение в действии. Так можно определить одну из главных идей орфтехнологий. Ребенка приглашают в шульверк не как гостя, а как соавтора и создателя своего собственного музыкального мира. Хорошая вещь — компьютер. Кто только им не пользуется: и медики, и геологи, и историки. При этом сам по себе он не дает особых указаний. Он будет полезен лишь тому, кто хорошо знает, для чего ему нужен компьютер. Также и орф-подход. Это просто инструмент, мощный и сложный, как компьютер. Им пользуются разные люди для разного. Одни учат музыке, другие учат танцу, третьи работают с новорожденными и их мамами. Итак, орф-подход может быть использован для работы с однородной группой людей любого возраста в целях воспитания, обучения, оздоровления, развлечения и гармонизации социальных контактов. Орф-подход определяется на определенные принципы, они представлены для вас на слайде. Главные виды деятельности этой технологии – движение и танец, ритм, пение, речь, театр. Отыскав для себя орф-технологию, я не смогла остаться равнодушной. 3-й год моей педагогической деятельности неразрывно связан с концепцией этого удивительного австрийского педагога. В 2018 году я стала вводить элементы орф-системы в собственную педпрактику. Для систематизации своей работы мною был составлен долгосрочный проект под названием «Музыкальная семья», с результатами реализации которого я хочу вас сегодня ознакомить. Цель проекта – создание благоприятных условий для развития целостной музыкальности детей с привлечением родителей и педагогов образовательной организации через объединение различных ощущений – зрительных, слуховых, тактильных, двигательных в процессе музицирования, что позволяет в увлекательной игровой форме войти в мир музыки, создает условия для творчества, эстетических переживаний, дает новые знания об окружающем мире. Задачи представлены для вас на слайде. Срок реализации моего проекта – 2 года. Участниками являлись дети старшего дошкольного возраста, родители обучающихся и педагоги образовательной организации. Проект использовался в качестве дополнения к основной образовательной программе. В основу проекта лег систематизированный музыкальный материал, основанный на малых формах детского фольклора. Чтобы выявить способности детей в начале и конце учебного года, проводился индивидуальный мониторинг музыкального развития. Обучение детей элементарному музицированию проводилось в разных видах музыкальной деятельности и строилось на 3 основных методах – наглядном, словесном и практическом. В ходе реализации проекта я руководствовалась определенными принципами. Они представлены для вас на слайде. Проект «Музыкальная семья» реализовывался согласно перспективному плану, рассчитанному на 2 года, в котором указаны формы, виды, цели и задачи образовательной деятельности для всех участников проекта. Также в плане расписаны мероприятия, литературный и музыкальный материал. Элементарное музицирование
пронизывала все виды детской деятельности. Элементы оргсистемы вводили в детскую деятельность в формах творческого, учебного и концертного музицирования. В разделе слушания музыки восприятия соединялись с движением, свободно двигались в пространстве в поиске образа, а также использовали музыкальные инструменты и различные предметы. Дети с удовольствием выполняли творческие задания, такие как слушали и играли, украшали музыку, фантазировали и импровизировали. В разделе пения старались больше петь без музыкального сопровождения, импровизировали голосом и артикуляцией, озвучивали темы «Звуки весны» и другие. В разделе «Музыкально-ритмические движения» использовали в спонтанных плясках различные атрибуты, шляпы, ритмические кубики, самодельные баночки с наполнением и орф-инструментарии. В разделе «Инструментальное музицирование» большое внимание уделялось применению различных способов игры на разнообразных инструментах или предметах. Играя звучащими жестами, учитывали особенности детей, широко использовали шумовые самодельные инструменты. В игре драматизации, которая основывается на творчестве детей, предусматривали самостоятельное исполнение каждым ребенком всех ролей и последующий выбор самими детьми лучших исполнителей. Озвучивали стихи и сказки детскими музыкальными инструментами, бросовым материалом и голосом. Родители обучающихся были активными и заинтересованными участниками моего проекта. С ними проводили следующие мероприятия: музыкальные гостиные, беседы, открытые музыкальные занятия, мастерские, фотоконкурс «Музыкальная семья», конкурс по изготовлению книжек-малышек происхождения музыкального инструмента. Педагоги нашей образовательной организации тоже не остались в стороне. С ними проводилась масса интересных мероприятий, например, семинары, составление аудиотек, консультации, деловые игры, дебаты. Периодически мы обменивались опытом друг с другом по применению тех или иных элементов оргсистемы в разных видах детской деятельности. Среди педагогов проходил конкурс по изготовлению музыкального инструмента из бросового материала, результат которого вы видите на выставке, расположенной на столе перед вами. На третьем заключительном этапе реализации проекта, включающий в себя сбор и обработку накопленного материала, мною была проведена оценка музыкального развития детей дошкольного возраста в рамках реализации проекта «Музыкальная семья», которая являлась частью общего мониторинга. Сравнительные результаты входной и выходной диагностики вы видите на слайде. В результате анализа индивидуальных диагностических данных я выявила степень успешного продвижения детей этой группы как в плане развития способностей, так и уровня достижений в том или ином виде музыкальной деятельности. Применяя технологию Карла Орфа, все музыкальные способности детей заметно возросли, что доказывают неоднократные победы в конкурсах разных уровней. Представляю вам фрагмент танца, с которым мы одержали победу в районном конкурсе «Хрустальный башмачок». Ой, в ритме танца, извините, пожалуйста. Как говорил Карл Орф, разговаривать с детьми надо музыкой. И сколько бы я сейчас ни говорила, действие всегда является единственно надежной гарантией усвоения любого знания. Чтобы сделать музыку достоянием своего личного опыта, детям надо попробовать ее. Не догадываться о ней, а пребывать в ней. Петь, играть на инструментах, танцевать, самому придумывать и изменять. Игра нравится не только детям, ее также беззаветно любят и взрослые. Может, им тогда тоже начать играть? А почему бы и нет? Если игра – это работа детей, то пусть работа взрослых будет их увлекательной игрой. Так давайте и мы с вами сейчас немножко поиграем.
Все готовы? Едем, едем на лошадке. А почему не работаем? Хлопаем, шлепаем. Давайте. Едем, едем на лошадке по лесной дорожке гладкой. Скок, скок, скок. Скок, скок, скок. Колеса скрипят, бубенчики звенят. Колеса скрипят, бубенчики звенят. Ветер гудит, дятел стучит. Ветер гудит, дятел стучит. Едем, едем на лошадке по лесной дорожке гладкой. Скок, скок, скок. Скок, скок, скок. Зайчик бежит, ежик шуршит. Зайчик бежит, ежик шуршит. Белочка на дереве орешки все грызет. Лисичка под кусточком мышку стережет. Ехали мы, ехали, наконец приехали. Секундочку. Спасибо за внимание. Всё. Ирина Леонидовна, мы благодарим вас за презентацию опыта профессиональной деятельности. Я обращаюсь сейчас к членам жюри. Пожалуйста, уважаемые коллеги, какие вопросы на уточнение, на пояснение есть к Ирине Леонидовне? Ирина Леонидовна, скажите, пожалуйста, вот у вас тема заявлена в развитии музыкальных способностей детей, да, системы ОРФа. А какие музыкальные способности вы у детей развивали? Вот именно которых не было до вашей системы, до применения вами системы ОРФа? Музыкальные способности, они ограничены. Они какие были, такими и остаются. Это 3 главных способности музыкально-детские. Ладовое чувство. Мы развиваем чувство ритма, восприятие. Наверное, способностями это не назвать? Скорее всего, умения, да, или направление работы? Но в программах это заявлено как музыкальные способности, которые мы развиваем. То есть вот эти 3 способности вы развивали системой Карла Орфа, да? Но не только. Много какие мы развивали еще, помимо музыкальных способностей. Карл Орф и его методика не ограничивается только музыкой. Ее можно применять в других областях образовательных. А вы долго работаете музыкальным руководителем? Как давно? 7 лет. Все это время вы музыкальный руководитель? Да. Хорошо, спасибо. Одно из направлений – это работа с родителями. Скажите, пожалуйста, вы используете инструментарий ОРФа в работе с родителями? Обязательно. Что вы делаете? Какие, вот также импровизируете концерты или какие-то музыкальные театральные постановки ставите? И театральные постановки, и озвучиваем также литературные произведения с помощью инструментов. И на музыкальных гостиных, на которых родители присутствуют совместно с детьми, это даже дети младшего возраста. Я обучаю родителей, какие игры они могут использовать дома с такими инструментами. Хорошо, спасибо. Ирина Леонидовна, пожалуйста, прокомментируйте вот тот материал, который вы привезли, то есть как-то немножко нам его преподнесите, что это такое, покажите, потому что все-таки можно вас попросить?
Хорошо, спасибо. И второй вопрос. Прокомментируйте, пожалуйста, зачем и для чего, какой целью вы провели последнюю, вот, что там, игра, упражнение с нашей аудиторией? Ну, в заключении своего слова я говорила, что действие всегда интересней, чем слушать, просто сидеть, да? И с помощью этой игры она развивает, ну, тоже много и можно применений найти в своей практике воспитателей. Просто играть это интересно, даже вам, взрослым. Вам не понравилось? Я думаю, понравилось. Мы же понимаем, что это конкурс Да, профессиональный. я хотела бы, чтобы вы запомнили мое выступление, поэтому в конце поставила такую игру. Хорошо. Спасибо большое, Ирина Леонидовна. Спасибо вам. Вопросов больше нет, да, я надеюсь, у членов жюри тоже. Поэтому, уважаемые коллеги, сейчас к профессиональному диалогу мы приглашаем следующего, да, педагога. Можно поблагодарить Ирину Леонидовну. Нет, можно убирать, да, пока у нас коллеги готовятся. Поэтому, да, пожалуйста. Мы сейчас приглашаем, да, вас, Елену Михайловну Коликову, прошу прощения, это воспитатель, детский сад номер 8, села Визинга, Сысольский район. Поэтому, Елена Михайловна, у вас есть 2-3 минуточки на подготовку. Елена Михайловна, вы готовы? Да. Уважаемые коллеги, сейчас нам свой опыт представит Елена Михайловна Коликова, детский сад номер 8, село Визинга, с очень таким хорошим названием «Мягкие сказки». Ну и хочу сразу сказать, что Елена Михайловна у нас является коллегой, да, Ирины Николаевны Туркиной. Это наш абсолютный победитель республиканского конкурса «Воспитатель года 2019» и лауреат всероссийского конкурса «Воспитатель года 2019». Поэтому, Елена Михайловна, вам слово. Добрый день, уважаемые коллеги и члены жюри. Помните ли вы себя в 5 лет? Да, это время, когда мы больше всего любили играть. А я работаю воспитателем по театрализованной деятельности в детском саду. И в свободное время я очень люблю шить и вязать. Из профессиональной деятельности и любимого хобби родилась моя педагогическая находка – мягкие сказки. Применение мягких игрушек развивает мелкую моторику рук, тактильные ощущения. Также развивают артистические способности детей. Они, во-первых, безопасны и очень бюджетны по изготовлению. Работая воспитателем по театрализованной деятельности с детьми, сложно было найти игрушки из одного материала, чтобы пропорции игрушек соблюдены были друг к другу. А самое главное, не всегда можно было найти всех героев одной сказки. Многие педагоги используют мягкие игрушки в своей педагогической деятельности. А мои игрушки изготовлены из разных ниток для вязания, различных тканей, фетра, меха и синильной проволочки. В нашем театре мы играем мягкие сказки и применяем различные приемы. Первый прием наших мягких сказок – это кукольный вязаный театр. У меня есть вязаные герои известных сказок. Сказка о глупом мышонке, пузырь, соломинка и лапоть, а еще теремок. В сказке «Теремок» домом может служить мягкая рукавичка и даже валенок. Для каждого героя в них найдется, конечно же, местечко. В них
есть липучки, где дети могут разместить своих героев по желанию в окошечко. Эти домики теплые, мягкие, растягиваются, и поэтому все сказки добрые и мягкие. В младшем дошкольном возрасте мы играем по сюжету сказки, а в старшем дошкольном возрасте ребята развивают фантазию, добавляют новых ярких персонажей, современных героев, атрибуты добавляют, используют одну сказку в другой. Следующим приемом мягких сказок это игрушки-шумелки. Шумелки через извлечение звуков из предметов развивают творческие способности, фантазию, речь детей. Дети учатся внимательно следить за происходящим, за произнесенным и вовремя обыграть своей игрушкой. Игрушки-шумелки с легкостью превращаются в пособие для дыхательной гимнастики. А с помощью игрушек-шумелок можно заинтересовать стеснительных, скромных и очень застенчивых детей. Тем самым мы их поддерживаем и даем возможность принять участие в общем деле. Более подробно об этих игрушках-шумелках я вам расскажу на своем мастер-классе. Следующим приемом мягких сказок это сказка-книжка «Три медведя». Пособие из фетра, надежное, долговечное, плоское, удобное в хранении, так как не занимает много места. Все фигурки в этом пособии сделаны максимально правдоподобными по цвету, внешнему виду и по пропорциям. Следующим приемом мягких сказок шапки-маски. Эта идея возникла при подготовке к выступлениям на утреннике. Бумажные маски недолговечные, непрочные, неудобные. Их дети не любят. А как детям приятно надеть теплую мягкую шапочку. Дети тут же вживаются в роль. Кроме того, она подойдет и взрослому, и ребенку, потому что универсальна по размеру. Следующим приемом мягких сказок мягкие переделки. Для изготовления своих мягких игрушек сказок я использую старую кофту. Рукава у нее стали туловищами для гусей, для куколок Бибобо. Наполнитель старых мягких игрушек использую для набивки новых игрушек. Обновила старые игрушки, добавила им новые аксессуары, медведь с пестерем, и он обрел новую жизнь. Хорошая и очень простая идея – это мягких переделок варежки-потеряшки. В каждом детском саду найдутся такие варежки. А детям дашь их в ручки, они с удовольствием за считанные минутки сделают любимого своего героя. Добавят туда глазки, носик, ушки. Вот вам и новая сказка. Самое главное, чтобы рукавичка всегда была по размеру руки кукловода. Рукавичка помогает и успокоить плачущего ребенка и иногда собрать внимание для игры. Следующим этапом, следующим приемом для мягких сказок у меня, конечно же, есть и мягкая декорация. Плоские двусторонние деревья из фетра. Развернув их, тут же можно изменить время года. Я их использую для сказки «Заюшкина избушка». А дети по интересу. Интерактивная береза, на идею которой меня натолкнула матрешка. Кроны березы меняются по сезону. Также могут превратиться в мягкие кусты. А эти кусты можно использовать деткам для массажа. Под кустом спрятать какой-нибудь предмет или героя.
и удивить детей сюрпризным моментом. В ходе работы над сказкой «Пых» появился у нас мягкий огород. Овощи можно использовать и для драматизации наших сказок. Прикрепив их к ободку, детки уже обыграют сказку по-новому. Особенно детям нравится мягкий домик. В нем всегда живет какой-нибудь секрет. Домик легко превращается в ширму. Крыша превращается в шапку, а в карманчиках прячутся атрибуты для создания опять нового сюжета сказки. Кусты, ягоды, грибы и насекомые. Еще один прием я вам продемонстрирую на педагогическом мероприятии в детском саду. Вот такие приемы работы с теплыми мягкими игрушками, декорациями я использую в нашем театре. Эти приемы мягких сказок родились и постоянно обновляются в практической деятельности с детьми. Из их интересов к новым сказкам, героям, взаимодействие с коллегами наполняют меня новыми идеями для создания новых интересных приемов. Моя педагогическая находка стала интересна и для наших родителей. Теперь они активно пополняют среду групп мягких сказок, а дети с удовольствием играют мягкими моими и своими родителей-героями. Спасибо большое за внимание. Готова выслушать ваши вопросы и предложения. Спасибо большое, Елена Михайловна. Пожалуйста, уважаемые члены жюри, вопросы, Юлия Владимировна. Здравствуйте, спасибо вам огромное за выступление. Скажите, пожалуйста, а вот помимо этой техники, да, вязаной, да, что-то еще вы используете, вот, связанное с рукоделием, может быть, какие-то еще техники? Это у меня первое новшество. Первое такое новшество, да? Вот эти Вот. все приемы, Мгм. Ну, детки больше всего вот в театрализацию как-то вот у вас уходят связанными с этими, да, изделиями? Или еще используют в каких-то других видах деятельности? Мгм. Мгм. в повседневной жизни, в подвижных играх они постоянно используют, маски, шапки, с удовольствием. Они и не падают у них. Спасибо. Они постоянно вот мучились. А как увидели мою идею, я смотрю, и родители во всех группах пополнили. Экспонатами. Да. Спасибо. Очень, Елена Михайловна, эстетическая тема, такая красивая, мягкая, весенняя. А вот у меня такой скрупулезный вопрос, такой немножко такой задиристый. Мягкие игрушки – это здорово, но мы все знаем, что в детском саду они, в общем-то, запрещены. Поэтому как вы обрабатываете, да, понятно, маску мишки надо на 5 голов одеть и так далее. Ну вот что у нас с санитарной обработкой масок? То есть механизм налажен у вас. Спасибо. Потом они хранятся в отдельном кабинете у меня. Когда я использую, обязательно после сразу обрабатываю. Все понятно. Спасибо. Елена Михайловна, у нас конкурсное мероприятие называется «Педагогическая находка». То, что вы нашли способ изготовления мягких игрушек, мы уже это поняли. В чем педагогическая ценность этих мягких игрушек, которые вы используете? Для развития у детей я хочу, чтобы дети были творческие и развили творческие свои способности, артистические способности.
чтобы они больше развивали фантазию, играли в свободной тоже деятельности и повседневной. Хорошо, я поняла, что вам сложно пока ответить на этот вопрос. Вы просто поразмышляете сами, да? Что есть такое педагогическая находка в рамках того содержания, которое вы представили. И второй вопрос. Вы слышали о таком современном направлении в педагогике дошкольного образования, как мягкая педагогика? Пока еще не слышал. Да, ну мы почему? Потому что мы работаем с инновационными площадками, да, и у нас как бы, ну, много чего знаем, да. Вот, поэтому вы посмотрите, может быть, я просто к чему говорю, может быть, оттуда вы для себя вот просто наберете мягкая педагогика даже в интернете, и вы увидите, посмотрите, есть такая программа «Теремок» для детей раннего возраста, там есть очень хорошие теоретические основы, и может быть случится так, что вам оттуда что-то подскажет, как связать ваши мягкие сказки именно с мягкой педагогикой. И тогда, может быть, вы выйдете на хорошую в дальнейшем именно педагогическую находку, потому что чувствуется, что теоретических основ, ну, вам не хватает, да, и вы их намеренно нам не представили, потому что понимаете, а я вам уже подсказываю, откуда можно это сейчас взять, и вы окажетесь очень созвучными мягкой педагогике. Хорошо? Давайте, всего доброго, спасибо, да. Спасибо, уважаемые коллеги. Светлана Николаевна подошла, поэтому теперь на правах председателя жюри я передаю ей слово. Спасибо, Татьяна Валерьяновна. Коллеги, мы продолжаем, да? Продолжаем. И приглашаем Татьяну Владимировну Шибалину, учителя логопеда детского сада номер 1 села Усть-Кулом. Тема «Самомассаж как эффективный метод в работе учителя логопеда». Поприветствуем. Хочу представить вашему вниманию свою педагогическую методику. Самомассаж как средство повышения эффективности логопедической работы с детьми дошкольного возраста. Федеральный государственный образовательный стандарт дошкольного образования определяет целевые ориентиры, социальные и психологические характеристики личности ребенка на этапе завершения дошкольного образования, среди которых речь занимает одно из центральных мест. В современной практике работы учителя-логопеда в условиях логопедического пункта актуальность приобретает такая цель, как усиление коррекционной и профилактической направленности образовательного процесса дошкольной образовательной организации в отношении детской речи. Долголетние наблюдения педагогов и исследования гигиенистов показали, что работоспособность, качество усвоения программы, развитие речи, овладение разнообразными умениями находятся в прямой зависимости от состояния здоровья. В связи с этим зарождается идея разработки педагогической технологии, направленной на более эффективную коррекцию произносительной стороны речи и на сохранение и укрепление здоровья детей дошкольного возраста. Сравнительно недавно в логопункты зачислялись дети исключительно с диагнозом фонетико-фонематического недоразвития. В настоящее время в связи с ростом количества детей с речевыми нарушениями
В логопункты зачисляются дети с тяжелыми речевыми нарушениями. Число детей, посещающих наш логопункт, значительно превышает норму, что ведет к снижению процента выпуска детей с чистой речью. Поэтому для достижения высокого коррекционного воздействия нужно было применить инновационные технологии. Комплексная оздоровительно-коррекционная работа, применяемая на логопунктах, включает в себя мышечную релаксацию, дыхательную гимнастику, артикуляционную гимнастику, пальчиковую гимнастику, упражнения на развитие высших психических функций, физкульт-минутки, упражнения на профилактике зрения, логарифмику. Но известно, что одним из эффективных средств является логопедический массаж и самомассаж. Самомассаж – это массаж, выполняемый самим ребенком с помощью рук или вспомогательных средств, а также это динамические артикуляционные упражнения, вызывающие эффект сходный с массажем. Длительность одного сеанса составляет 5-10 минут. Каждое упражнение выполняется в среднем 3-4 раза. И самое главное правило – перед выполнением самомассажа ребенок должен вымыть руки и лицо. Выполнение самомассажа невозможно, если у ребенка имеются кожные заболевания, инфекционные заболевания, стоматологические вмешательства, стоматит. Во время выполнения движений у ребенка не должно возникнуть ощущение дискомфорта. Наоборот, все массажные движения должны приносить ребенку удовольствие. Целью логопедического самомассажа является в первую очередь стимуляция кинестетических ощущений мышц, участвующих в работе периферического речевого аппарата, а также в определенной степени и нормализация мышечного тонуса данных мышц. В практике логопедической работы использование приемов самомассажа весьма полезно по нескольким причинам. В отличие от логопедического массажа, проводимого логопедом, самомассаж можно проводить не только индивидуально, но и с подгруппой детей. Кроме этого, самомассаж можно использовать многократно в течение дня, включая его в различные режимные моменты. Так, самомассаж может проводиться детьми после утренней гимнастики или дневного сна. Самомассаж может быть включен непосредственно в образовательную деятельность по коррекции речи. При этом приемы самомассажа могут предварять либо завершать артикуляционную гимнастику. Что же мы ожидали от включения в коррекционную работу самомассажа? Это, конечно, положительная динамика коррекции речевых нарушений у детей. Предложенная коррекционная работа позволит ускорить коррекцию речевых нарушений и включение родителей и педагогов в коррекционно-развивающий процесс, повышение их компетентности и устранению речевых недостатков. У детей, выполняющих самомассаж, наблюдается нормализация мышечного тонуса, общей мимической артикуляционной мускулатуры, снижение патологических двигательных проявлений мышц речевого аппарата, увеличение объема, амплитуды артикуляционных движений, активизация тех групп мышц периферического речевого аппарата, у которых имелась недостаточно сократительная активность, и формирование произвольных координированных движений органов артикуляции. Существует много разновидностей методик и приемов логопедического самомассажа, но я расскажу, какие использую в своей коррекционной работе. Самомассаж языка. Артикуляционный самомассаж делается с целью улучшить кровообращение, увеличить пластичность мышц языка, губ, щек. Массажные движения делают мышцы гибкими, пластичными, улучшают работоспособность. От массажа улучшается микроциркуляция кислорода в сосудах, капиллярах, тканях. При систематическом выполнении самомассажа результативность коррекционной работы по коррекции звукопроизношения увеличивается. Самомассаж ушных раковин или аурикулярный массаж. Самомассаж ушных раковин является активным методом при регуляции мыслительной деятельности, так как способствует нормализации кровотока во всем организме. Такой массаж позволяет сосредоточиться и быть более внимательным. Также способствует заметному улучшению общего состояния, приливу бодрости и работоспособности. Одновременно массаж ушных раковин – одно из самых быстрых и эффективных методов оздоровительного самомассажа. Так, ушная раковина имеет рефлекторную связь с органами и частями тела человека.
при регулярном выполнении которого повышается работа иммунной системы организма. Самомассаж головы, шеи и лица. Здесь мы используем поглаживание, растирание, разминание, пощипывание, вибрацию, поколачивание. В процессе выполнения этих приемов самомассажа усиливается кровообращение, лимфообращение, снижение или повышается мышечный тонус, регулируется дыхание, улучшаются обменные процессы. Самомассаж кистей рук. Самомассаж кистей пальцев рук является хорошим средством развития мелкой моторики. Для проведения самомассажа используем различные приспособления и мелкие предметы, такие как природные материалы, карандаши, сучок, аппликатор Кузнецова, различные мелкие предметы, камешки, соль и так далее. Для повышения интереса детей, разнообразия формы работы, повышения эффективности и коррекции работы мы включаем комплексы самомассажа с предметами. Массаж ложками. Сторонником массажа и самомассажа является Ольга Игоревна Кузнецова. Обратив внимание на ее работу, взяла себе на заметку прием самомассажа с ложками и адаптировала его в своем учреждении. Самомассаж с силиконовыми щетками. Силиконовая щетка имеет две стороны, одна из которых представляет силиконовую щетку, а вторая покрыта мелкими массажными шипами. Силиконовые щетки одеваются на указательные пальцы. Массажные движения выполняются синхронно по массажным линиям. Проводя самомассаж с силиконовыми щетками, нами используется поглаживание, разминание, растирание, легкие постукивания. Для лучшего скольжения можно использовать капельку косметического масла. Самомассаж массажными роликами. Для самомассажа лица используем массажер с шипами. Он имеет удобную компактную ручку и массажный ролик с небольшими мягкими шипами. Дети выполняют массажные движения сначала одной, затем второй рукой. Самомассаж осуществляется легкими движениями вдоль массажных линий. Ребенок сам контролирует силу нажатия. Самомассаж махровыми варежками. Варежки сшиты из махровой ткани. Каждому ребенку предназначена пара для выполнения самомассажа обеими руками одновременно. Для самомассажа с варежками используем поглаживание, растирание, разминание, вибрацию, похлопывание. Варежками можно выполнять массаж не только лица, но и ушных раков. Преимущество логопедического самомассажа с предметами. Эти предметы есть практически в каждом доме. С данными предметами умеют обращаться все. Они просты в применении и безопасны. Не требуют стерилизации, достаточно их помыть, постирать. Самомассаж с предметами могут служить хорошей подготовкой как к артикуляционной гимнастике, так и к логопедическому массажу. Массаж с предметами – это хорошая профилактика отрицательной реакции на логопедический массаж. Такой массаж помогает практическому усвоению предлога и предложенных слов. Ребенок, делая такой самомассаж, легко усваивает название частей лица. Площадь воздействия разная, значительно больше, чем площадь воздействия пальца. Ложкой, массажером, силиконовой щеткой, варежкой можно провести такие движения, которые пальцем сделать невозможно. Такой массаж легко освоить заинтересованным родителям и применять в домашних условиях. Массаж можно проводить как на подгрупповом, так и на индивидуальном занятии, включая его по мере необходимости в структуру занятия. Движения массажа достаточно просты, и дети легко их усваивают, что позволяет проводить самомассаж под группу. Помимо всего этого, применение самомассажа с предметами в логопедии дает еще и развитие мелкой моторики у ребенка. Делая самомассаж, ребенок выполняет движения с приятным для него усилием и никогда не сделает самому себе больно. Самомассаж с любым из предметом проводится под спокойную музыку или в сопровождении специальных стихотворений, а также эффективно, если ребенок разговаривает со своим телом и делает самому себе комплименты. Мои любимые ручки, мой чудесный носик, мои мягкие ушки,
Так занятие превращается в увлекательную игру. Таким образом можно сделать вывод. Самомассаж подготавливает речевой аппарат ребенка и развивает речь. В результате регулярного выполнения самомассажа у детей нормализуется мышечный тонус артикуляционного аппарата. Начинают работать те группы мышц, которые были недостаточно включены в процесс произношения. Органы артикуляции готовы к постановке звуков. Веселые стихи, яркие образы, обыгрывающие массажные движения, простота, возможность использования приемов самомассажа в различной обстановке и в любое время способствует переходу ребенка из объекта в субъект педагогического воздействия, а это гарантия успеха коррекционной и развивающей работы. Свое выступление я хочу закончить словами основоположника логопедии профессора Михаила Ефимовича Хватцева. Массаж артикуляционного аппарата и артикуляционные упражнения не только улучшают двигательную активность, двигательные функции остающих систем мозга, но и вовлекает в работу ближлежащие мозговые системы. Благодарю за внимание. И на память о своем... Спасибо, Татьяна Владимировна. Коллеги, члены жюри, вопросы есть? Спасибо большое, Татьяна Владимировна, за представленный опыт. У меня вот такой вопрос. У вас был представлен на сайте звуковой ларец, если я правильно поняла, да? Как-то вы связываете вот свой самомассаж, который вы представляете здесь как педагогическую находку, вот с этим звуковым ларцом? То есть, если я правильно поняла, звуковой ларец сам по себе, самомассаж сам по себе. Ага. Еще такой у меня вопрос. Скажите, пожалуйста, вот все те упражнения, которые вы используете для самомассажа, да, вот дети, вы их сами придумываете или вы откуда-то берете эти упражнения? Есть какая-то... Ну, это вы, да, сказали. А вот ушные раковины, еще вот другие. Дети не очень любят логопедические занятия, это я точно знаю. Вот. Как вы поддерживаете интерес у детей к логопедическим занятиям? Есть ли какие-то предметы, еще один вопрос, да, которые вы сами вот придумали и внесли в самомассаж? Варежки, да? Угу, спасибо. При изучении литературы по массажу пришла обучение прошлым обучение получила массаж. И вот там обучаюсь, когда изучаю литературу, в начале самомассажа, когда вот кто-то подготавливает ребенка здесь, такой прием, как нагревание, что ли, компресс, теплый компресс полотенцем. Почему бы детям не решать что они вот до артикуляционной гимнастики, когда согрели, Татьяна Владимировна, подскажите, пожалуйста, ну, поскольку как бы вы, если этой темой занимались, можно чем-то заменить самомассаж, чтобы его просто не было? Ну, чтобы дети не делали себе самомассаж, можно ли чем-то его заменить?
какой-то вообще не вам лично, да, вообще другой деятельностью в детском саду, другими педагогами, но чтобы ребенок сам себе не делал непонятно куда, нажимая на какие точки. Вот чтобы этого не было. Можно это убрать и чем-то заменить, но эффект получить тот же? Вот я хочу вас спросить. Вы посоветуете, артикуляционные упражнения можно делать, да? А можно, например, как-то с музыкантами вам вместе, потому что они же там тоже все распевки там и так далее делают. Тоже готовят артикуляционный аппарат, да? Ну, то есть я вот к тому, что, может быть, вам посмотреть куда-то в другую сторону, уйти от самомассажа. Подумай. Татьяна Владимировна, несколько вопросов к вам. Ну, на один вопрос я уже услышала ответ. Вы обучались этому, да? Конкретно самомассажу или какой-то другой теме? Логопедический массаж. А можете сказать, чем логопедический массаж, связанный с артикуляцией вообще, да, аппарата, отличается от массажа лицевых мышц? Вообще, в принципе. Это тоже логопедическая линия? То есть вы сейчас нам продемонстрировали, самомассаж, в общем-то, в основном мышц лица, ну, ушных раковин и так далее. То есть то, что связано вообще с движением мышц, да? Нет, мы сейчас говорим не об этом, мы говорим о том, что является, то есть как влияет самомассаж мышц лица на коррекцию артикуляционного аппарата. Как он влияет? Объясните. Я не понимаю. Это, ну, а при чем здесь аппарат? Ну что, нажимая на точку лица, альвеолы как-то разгружаем или что мы делаем? Еще у меня такой вопрос. Всем ли показан такой самомассаж? А тогда... Так. Ну, это понятно, да, это испокон веков было, да. Это никто не отрицает. Мы сейчас говорим... Мгм. Мгм. А чем обусловлен вообще выбор вот именно таких предметов, которые вы нам пока продемонстрировали? Именно вот эти предметы, они чем обусловлены? Вот такая ложка обычная, да? Потом вот этот вот на пальчик, варежки. Это чем вот такой выбор обусловлен? Это показания какие-то, это какие-то специальные группы мышц, это какие-то специальные точки контрольные или что это? Этими предметами можно делать такие движения, которые нужно. Вопрос не в интересе, вопрос, вы же сами говорите, вопрос в логопедии, да? В артикуляционных линиях. Он ведь самый важный, правильно? Согласитесь, что это самый важный вопрос? Вот ложка, что дает ложка? Прикладываем к мышцам лица, что дает ложка? Для артикуляционного аппарата. Она что, расслабляет что-то или что? Что она дает? Это не ложка, вот бутылку я приложу. Эффект тот же? Холодной водой. Я не совсем понимаю. Во-первых, выбор вот этих предметов. И это очень как бы не так просто, как нам кажется. Да? Это во-первых. Во-вторых, я не понимаю, как самомассаж влияет на артикуляционный аппарат. Для меня до сих пор загадка. Да?
Может быть, вы мне подскажете, что почитать, я пока не знаю. Это второй момент. И третий момент, все-таки касающийся показаний. Да, мы же понимаем, что есть определенные показания для массажа вообще, а уж для самого массажа тем более. И вот хотелось бы знать, все-таки есть показания или нет показаний, или всем подряд мы будем это делать. Не могу пока понять тоже вот эту мысль свою, этот вопрос. Да? И еще, что бы мне хотелось сказать, что ну, наверное, есть какая-то эстетика в этом. Да, все-таки гигиена, понятно, вы уже сказали о гигиене, да, но все-таки есть эстетика. То есть если я как родитель вижу, что у моего ребенка, извините, там какие-то отметины на лице, то как бы мне, наверное, будет неприятно. Ну, я вот в этом плане еще. Спасибо. Есть еще вопросы? Яна Владимировна, можно одно предложение, да? Я понимаю, что как бы вы осмысливаете. Вы вот когда-то очень-очень давно у нас был замечательный педагог в городе Сыктывкаре, которая работала в детском саду логопедическом. Вот она всегда говорила, что самомассаж лица, там ушных раковин, он практически бесполезен без того, когда дети делают себе, вот эти именно логопедические детки, когда они делают себе самомассаж всего тела. То есть те же самые ступни, да, там разминают, там, допустим, спинку там друг другу чем-то, они там массажным мячиком и так далее, и так далее. Это было ее глубочайшее тогда убеждение, и цель, как она говорила, была одна, потому что детки, которые имеют нарушение речи, они очень зажаты. Очень зажаты. И вот чтобы тело получило расслабление, то недостаточно массировать только лицо, вот как вы показали. Поэтому, может быть, да, может быть, вы рассмотрите в этом направлении как логопед, а может быть, вообще откажетесь от этого. Может, какие-то другие эффективные способы найдете. И пусть, как бы. Вы, ведь смотрите, вы выносите на общественное такое обсуждение, да, то, чем вы занимаетесь. Мы общественность, профессиональная только. Мы высказываем свою точку зрения. Вот и все. Ваше право ее принять, либо не принять, да? Спасибо. Коллеги, есть еще вопросы? Татьяна Владимировна, скажите, пожалуйста, у вас детки с вот серьезной какой-то речевой патологией есть в детском саду? И вы применяете вот данную технику или нет? Там только какие-то вот очень серьезные, сложные методы, нет? Тоже применяете, да? Угу. И результативность на детках таких, она прослеживается у вас? Просто хотелось вот задать вопрос такой. Ну, понятно. Хорошо. Спасибо вам большое. Еще можно один вопрос? Какое учебное заведение вы закончили? Наш. Спасибо большое, Татьяна Владимировна. Спасибо, коллеги. Мы приглашаем к выступлению Инну Анатольевну Панкрашкину, детский сад номер 1 комбинированного вида, город Микунь, Усть-Вымского района. О теме Инна Анатольевна заявит сама нам. Пожалуйста, поприветствуем. Я не знаю. Девочки, надо извлечь флешку. Нажимаю, а она не извлекает. Доставайте. Добрый день, уважаемые коллеги. Моя педагогическая находка называется «Удивляя, удивляйся сам». Счастлить путь звезды и развести сады и укротить тайфун. Все может магия. Уважаемые коллеги, давно ли вы удивлялись? Мы, взрослые, очень мало удивляемся, в отличие от детей.
В одном фильме я услышала фразу: «У взрослых свой минус, они перестают удивляться». Вся история познания представляет собой историю преодоления познавательных затруднений. Соответственно, мышление рождается и развивается только при необходимости преодоления этих затруднений. Знания, полученные в результате собственного опыта, гораздо прочнее тех знаний, которые даются воспитателям или родителям. Приятно видеть восхищенный взгляд ребенка, его вечно юное любопытство. Вопросы детей натолкнули меня на изучение темы детского экспериментирования, а затем и исследовательской деятельности в детском саду. Каждый день в детский сад приходят разные дети. Активные и не очень, контактные и замкнутые, но всех их объединяет одно. Они очень мало стали удивляться и восхищаться. Их интересы стали однообразны. Все дальше на задний план уходит интерес к окружающему миру. Да как же разбудить их души? И тут на помощь приходит исследовательская деятельность. В процессе работы моей педагогической находкой стало использование исследовательской деятельности во взаимодействии с детьми. Я считаю, что при решении проблемных ситуаций формируется целостное развитие ребенка. Начав работать в детском саду, я поняла, что ребенок развивается в деятельности, и деятельность – единственный способ самореализации и самораскрытия его. Исследовательская деятельность является моим помощником при взаимодействии с дошкольниками. Она помогает подобрать ключик к сердцам детей. Дети исследуют, самостоятельно ищут новые сведения о мире, и это важнейшие черты нормального детского поведения. У детей возникают различные проблемные ситуации, и мы с вами сейчас увидим абсолютно спонтанный эксперимент, который возник в нашей группе. У детей возник спор, тонет или не тонет бумага. Или не тонет? Тимур, ты что сказал? Тонет бумага или не тонет? Нет. Тимур сказал, что бумага не тонет, а Артем сказал, тонет. Как вы думаете, ребята, кто был прав? Артем. Игнат думает Артем. Лиза, ты как думаешь? Тимур. Лиза думает Тимур. А может, у кого-то свое мнение есть? Тонет бумага или не тонет? Не тонет. А мы можем это как-то проверить? Да. Попробуем? Да. Посмотрите внимательно. Бумага разная. Так, покажите, пожалуйста, может, кто-то увидит? Молодец! Ребята, тоненькая бумага намокает и тонет быстрее, чем толстая бумага или картон. Да? Так, ребята, кто был прав, Артем или Тимур? Артем! Каждая деятельность получает продолжение, так как работа выходит на новый уровень, и возникают следующие вопросы. Как сделать так, чтобы бумага не тонула? Исследовательская деятельность в обучении грамоте тоже очень уместна. Например, в дидактических играх какая буква спряталась? На что похожа буква? Однажды на занятии ребенок в сердцах сказал: «Да зачем нужны эти гласные?» А эта фраза нас подвигла на эксперимент. Говорим без гласных. Попробуйте, уважаемые коллеги, произнести фразу «это я» или «это ты», не произнося гласные. Вот с соседом можно пообщаться. Поймете ли вы друг друга? Получается у вас или нет? Эксперимент следующий в теме «Цвет настроения». Кружечки, правильно Маша меня поправила, это кружечки. Что в них налито в кружечках? Вода. Давайте на эту воду посмотрим и представим наше настроение. Какое у нас настроение, Лилечка, когда мы смотрим просто на воду в стакане? Спокойное. Так, спокойное настроение. Я веселая. Так, у девочек веселая, да? Круто. Опустите трубочку, подуйте. Маш, ну давай. Так, ага. Я тебе темно-сиреневый. Милочка, миленькая, у тебя вот водичка стоит. Давай вот сюда, Мил, вот сюда настроение. Смотрите, у меня тут лимон. Сами с помощью цвета, с помощью подручных материалов создали настроение. Каждый с каким настроением вы сегодня пришли. Спасибо, Виктория Валерьевна. Потребность эстетического, художественного, социального освоения мира, а также элементарные познания в естествознании формируют у ребенка как личность, познающую мир. Именно по инициативе детей мы решили проверить, где лучше развивается растение. И этот опыт натолкнул нас провести аналогии с малоежками детьми в детском саду. Зависимость развития от питания. Одним из результатов исследовательской деятельности
стало формирование детской субкультуры коллекционирования, что способствовало развитию познавательного интереса. Дети стали интересоваться окружающим миром. Без исследовательской деятельности и экспериментирования не обходятся занятия математикой. В процессе поисковой деятельности дети самостоятельно обнаруживают все новые свойства предметов. А уж прогулка – это обширное, благодатное поле деятельности для исследований. Методы, используемые для исследовательской деятельности на прогулках, разнообразны. Дети проводят опыты с песком, снегом, цветом, с красками, рассматривают, наблюдают, анализируют. Дети дошкольного возраста скорее практики, чем теоретики. Освоение ими окружающего мира и культуры происходит не только посредством общения со взрослыми и сверстниками, но прежде всего в тесном контакте с предметами и объектами окружающего мира. Театр начинается с вешалки, а наша группа с приемной, где родителей учат задуматься стена вопросов от детей. Главная задача – привлечь внимание к значимости детских вопросов. Приятно было видеть, как удивлены родители философским вопросам детей. Например, откуда облака, ходят ли игрушки, когда мы спим. Исследовательская деятельность вовлекает и притягивает к себе не только дошкольников, но и их родителей. Было приятно, что во время пандемии родители дистанционно делились результатами своей работы с детьми. Наша группа по размеру очень небольшая. Мы не имеем спального помещения, но это не лишает нас идей. Наш центр «Любознайка» размещен в умывальной комнате, что способствует активизации исследовательской деятельности. Экспериментирование вызывает у детей огромный интерес и является средством, помогающим самостоятельно освоить исследовательскую деятельность. Ребенок выступает как ее полноценный субъект, самостоятельно строящий свою деятельность. Все, что он видит, слышит и делает сам, усваивается прочно и надолго. Сегодня мы больше даем детям свободы, но это не означает, что в группе будет хаос. Воспитатель координирует, создает условия и направляет детей. Преобразование и трансформация окружающей среды, создание условий для своей деятельности – это тоже исследовательская активность. Одна и та же ширма может быть использована в разном качестве. Результат культурных практик воспитанников всегда на виду у детей и взрослых. Удивляют неожиданные результаты творчества детей в самостоятельной деятельности. Например, потерянная игрушка, ребенок потерял игрушку и повесил объявление на территории детского сада, пообещав 5 килограмм конфет тому, кто найдет ее зайца. У Владимира Федоровича Адоевского городок в табакерке, а у нас театр в шкафу. При изучении света и тени нам очень помог теневой театр. С раннего возраста детей интересует, какой звук издает тот или иной предмет. В свободной игре дети часто используют любые предметы, издающие звуки. Почему так получилось? Моделирование игрового пространства группы заключается в воспроизведении свойств, структуры и функций объекта познания. Например, строительство полосы препятствий в группе, по аналогии с известными телепроектами. На основе практики в исследовательской деятельности познавательных способностей ребенка развертывается его самостоятельная творческая деятельность. Мы должны поддерживать творческие изыскания детей, уметь вместе с ними удивляться и не стесняться демонстрировать это. А для этого у нас есть багаж новых идей. Вот такой. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Инна Анатольевна. Коллеги, пожалуйста, какие вопросы появляются в связи с этим? Инна Анатольевна, спасибо. Багаж большой у вас впереди предстоит, да, новых идей. Я думаю, что они будут насыщаться. Инна Анатольевна, скажите, пожалуйста, исследовательская деятельность и свободная игра, как они связаны для вас лично? Чем? Свободно действовать в окружающем пространстве группы, они используют все, что там все и в умывальном, и в групповом помещении. Преобразуют, трансформируют. То есть какой знаменатель-то, что их вместе, что их роднит, свободную игру, исследовательскую деятельность, самое главное?
Я вам подскажу хорошо, это то, что дети действуют по своему собственному замыслу, да, и в исследовательской деятельности в том числе. Тогда я думаю, что вы уже понимаете мое следующее предложение, да, что исследовательская деятельность, она никак не может быть организована со стороны взрослого. Вот те ролики, которые вы показывали, это не исследовательская деятельность детей. Я думаю, что вы согласитесь, правда? Если исследовательская деятельность, она принадлежит ребенку, и она возникает по его собственному замыслу. Да, я думаю, что вы понимаете. Еще скажите, пожалуйста, вот какие интересные вопросы вам запомнились от детей? Мы не все могли рассмотреть, прочитать здесь, да? Потому что, скажите, пожалуйста, вот какие детские вопросы? Провели опыт. Это был вопрос, но, к сожалению, этим летом мы не работали, прошлым летом, и мы искали, откуда облака. Мы провели этот эксперимент, горячий, холодный воздух. То есть я показала в банке детям, откуда облака. Почему лошади копыта, а не лапы, как у кошки? Нет, это было в прошлом году. А вот то, что вы сейчас вот здесь вот нам иллюстрировали, стена вопросов, вы ее ввели как элемент среды предметной, да? Стена вопросов. Какой вот интересный детский вопрос, который, может быть, родителей удивил из этой фотографии? Я на память, навскидку вам не скажу. Ну, скажем, что за звездами? Их очень интересует вот сейчас последнее из космоса. Можно ли долететь до конца? Такие интересные вопросы. И как вы искали ответы на эти вопросы? Ну, я не стесняюсь говорить, что ребенок, я сейчас не могу тебе ответить на это. И мы где-то вместе ищем. Давай ты посмотришь, давай ты узнаешь, давай я тоже посмотрю. И мы завтра вместе ответим на этот вопрос. Потому что не на все вопросы детей можно ответить. А вы записываете ответы детей к на эти сожалению. вопросы? Ведь вопрос хороший, и могут быть разные версии у разных детей, которые, в свою очередь, тоже могут стать отправной точкой для следующего исследования. Потому что вот эту идейку-то зацепили, записывать вопросы за детьми, а теперь записывать еще и ответы можно. Да, и мне кажется, такое интересное будет. Мы их обычно, у нас закрыта группа ВКонтакте, и мы вопросы и ответы, оригинальные, ну там, любые ответы, мы родителям демонстрируем. А не надо родителям, надо вот там же на стену вопросов и ответов, туда же. Спасибо. Еще вопросы, коллеги? У меня, знаете, какой вопрос? По мнению, значит, ученых, в частности, того же Подьякова, отца и сына, есть такой момент в исследовательской деятельности детей, это затруднение, да? То есть когда ребенок что-то исследует, и вот возникает такое затруднение, которое, собственно, ну, каким-то образом надо преодолеть, да, с вашей помощью или без вашей. Вот из своей практики приведите примеры, возникали у вас такие затруднения, и как вы могли с ними справиться, и что из этого выходило? Естественно, что возникают затруднения, и дети предлагают множество вариантов решений на этот вопрос, на эту проблемную ситуацию. Мы, конечно, ищем правильный ответ. Вот, предположим, был у нас опыт, вот я о нем упоминала, где лучше развивается растение. Дети предположили, что давайте посадим в почву и в камни. Дети предположили, что в камнях развиваться не будет. Поскольку была зима, мы камней не могли набрать. Мы взяли керамзит. К моему стыду, я не знала, что керамзит накапливает воду. Мы предполагали, я вот молча себе как педагог, я предполагала, что растение, к сожалению, погибло. Но оно развивалось. Оно стояло зеленое, красивое и здоровое. И когда через 4 недели, наблюдая за этим, я говорю, ребят, посмотрите, на камнях растут. И из этого мы сделали вывод вот о малоежках детях, что, ребята, вот те, кто не все ест, те, кто выборочно что-то ест, посмотрите, вот как это бедное растение, оно питается только водой, оно очень медленно развивается. То есть, конечно, при наших каких-то затруднениях могут быть и ошибочные какие-то гипотезы, могут быть какие-то ошибочные выводы, но мы стараемся. Тут не соглашусь с вами, ошибочных-то, собственно, как бы нет, наверное, да, а вообще надо, наверное, еще такой вопрос, что это единственная деятельность детей, которая каким-то образом, да, подводит их к пониманию научной картины мира, да, то есть есть законы, явления, правила в этом мире, да, в разном мире, мире природы, мире там неживой природы и так далее. То есть, а вот с этим вы как работаете? То есть это практически единственная деятельность, единственная, ну, может быть, там еще можно подумать еще про другую,
которая действительно выводит детей на понятие вот таких вот законов, наверное, да, мира. Нет, вы немножко, Татьяна Андреевна, вот вас пыталась направить. У нас есть виды деятельности, которые рассматриваются как опытнические, то есть это другая немножко деятельность, да, а есть исследовательская, которая правильно принадлежит самому ребенку, да, прежде всего. И вот в этом плане, да, задача педагога от исследовательской деятельности именно подвести ребенка к пониманию того, почему так происходит в природе, в мире, в жизни, да, понимаете? И через это проходит определенная социализация детей. Наверное, первичная такая социализация именно там и происходит. Вот, поэтому на будущее, наверное, надо подумать над этим, что да, исследовательская деятельность – это не просто деятельность, которая интересна детям, она еще чему-то, да, к чему-то старается подвести наших детей. В процессе исследования у ребенка появляются новые знания, он переходит на новую степень. Появляются новые вопросы какие-то, которые нужно. Нет, видите, задача-то педагога еще заключается в том, чтобы не просто как бы быть в поиске ответов, да, а действительно аргументировать ребенку, что действительно есть закон, и он вот такой, да. Тем самым мы его как бы подводим к понятию, в общем-то, науки, да, научной картины мира, так называемой. Конечно, ему еще рано, но наш ребенок очень любознателен, он к этому двигается, да, и так далее. Хорошо, коллеги, есть еще вопросы? Спасибо большое. Инна Анатольевна. А мы приглашаем Анну Николаевну Елькину, воспитателя муниципального дошкольного образовательного учреждения «Детский сад номер 11» города Печоры. Тема «Мир, который придумали дети». Поддержим. Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Анна Николаевна Елькина. Я приехала из маленького города Печора, из самого замечательного, не побоюсь этого слова, уютного, очень мною любимого детского сада номер 11 общеразвивающего вида. Тема, с которой я приехала – мир, придуманный ребенком, творческой мастерской любознашки. Еще до недавнего времени главная роль воспитания детей отводилась педагогу. Именно взрослый выбирал, какие игры мы будем сегодня играть, какие песни мы будем сегодня петь, какие двигательные упражнения нам необходимо сегодня выучить, какие материалы мы будем рисовать, что мы будем рисовать, какие картины мы будем рассматривать и какой рассказ у нас должен обязательно получиться, какие игры и игрушки должны быть в группе. Но сейчас у меня совершенно другое мнение. И оно сложилось именно благодаря детям. Именно наблюдая за детьми, я поняла, что они живут в своем собственном, созданном ими мире. И этот мир очень разнообразен и интересен. И он гораздо богаче, чем тот, который я как взрослый, со своим багажом, со своими идеями, в силу своего возраста могу предложить детям. Однажды я прочитала такое выражение «недочеловек». И это выражение относилось именно к детям. Вот потом, когда-нибудь, когда вы подрастете, мы вам позволим высказаться, мы вам позволим что-то самостоятельно сделать. Возможно, мы даже прислушаемся к вашему мнению. А пока слушайте, что вам говорят, и делайте то, что вам говорят. Но мои наблюдения говорили совершенно об обратном. Что каждый ребенок – это сформированная личность со своими идеями, талантами, мнениями, фантазиями, способностями. Стоит лишь только создать условия для того, чтобы ребенок смог проявить свои способности, раскрыть свои таланты, проявить инициативу и самостоятельность. Именно наблюдение за детьми и натолкнуло меня на поиск новых форм
интересных находок в работе с детьми. Именно такой находкой и стало создание мастерской любознашки. Работу над этой темой я начала ровно год назад, когда мои дети были еще в первой младшей группе. Мои дети в большинстве случаев не использовали предметы по прямому назначению. Их мало интересовало, для каких целей служит тот или иной предмет. Они пытались произвести как можно больше с ней разнообразных манипуляций. Например, дудочку они использовали как молоток, контейнер для хранения игрушек как шляпу, а стержень от пирамидки как рабочий инструмент. И для меня все стало очевидно. Наполняемость групповой комнаты не отвечала потребностям и запросам современных детей и не представляла возможности для исследования и развития ребенка. На встрече с родителями я рассказала о своих наблюдениях за детьми и попросила родителей рассказать о том, чем дети любят заниматься дома, во что они любят играть. Это для того, чтобы перенести домашние интересы в детский сад. Родители рассказали о том, что дети любят играть любят в основном смотреть мультфильмы, но самыми главными для них игрушками, любимыми, это были планшет, ноутбук, а также телефон. Обсудив с родителями возникшую проблему, было принято решение отвлечь детей от гаджетов и заинтересовать совершенно другим, тем, что дает возможность творить, развиваться, общаться друг с другом, да и просто играть. И закипела работа. Родители приносили различные трубы, шланги, коробки, контейнеры, валики, губки, воронки и еще много-много-много другое. Интересной идеей стало изготовление из сыпучего стола, где в открытом доступе были представлены различные сыпучие материалы, с которыми дети с удовольствием взаимодействуют. Работа над созданием мастерской объединила родителей. Родители стали чаще общаться друг с другом. У них появилась группа в интернете, и они стали обмениваться информацией, как завлечь ребенка дома. Наша мастерская по наполняемости стала очень необычна. Там было все, но если не все, то очень-очень многое, что ранее нам казалось невозможным или опасным, начиная от туалетной бумаги до шлангов и труб разного размера и диаметра. И посмотрите, что у нас получилось. В новых условиях у детей появилась возможность познавать, исследовать, удивляться, изучать новые предметы и просто творить. Мои любознашки с удовольствием играли в мастерской и не хотели уходить домой. Мы повзрослели и перешли в другую группу, но интерес к нашей мастерской не угас. Поэтому мы с родителями решили дополнить нашу мастерскую натуральными материалами. Именно потому, что натуральное дерево, камни, ткани, природный материал имеет свою энергетику. Именно прикасаясь к натуральным предметам, ты чувствуешь тепло, ощущаешь запахи, понимаешь, что ты соприкасаешься с чем-то настоящим, имеющим свою историю. Родители принесли 2 огромных мешка древесных спилов, дощечки, камни, мох, ракушки и многое-многое другое. Мастерская наполнилась не только разнообразными натуральными материалами, но и изменилась сама по себе мебель. В мастерской фабричную мебель заменили на стеллажи и ящики из натурального дерева. Периодически в мастерской появлялось что-то новое. Дети сразу же обращали внимание. Интересно было наблюдать за детьми, как они взаимодействуют с тем или иным предметом. Уважаемые коллеги, я думаю, вы заметили, что дети с удовольствием играют не готовыми покупными игрушками, а природными материалами, наделяя их собственным смыслом. Оглядываясь назад, я с уверенностью могу сказать, что именно творческая мастерская любознашки помогает ребенку раскрыть свои способности. Именно наблюдения за детьми помогают мне понять, какой следующий шаг необходимо нам сделать, что можно еще дополнить в нашу мастерскую. Моей находкой и стало создание творческой мастерской любознашки, в которой каждый ребенок придумывает свой маленький мир, какие-то игрушки, игры и атрибуты.
А сейчас, уважаемые коллеги, я предлагаю вам посмотреть видео, где дети взаимодействуют с этими предметами. Пожалуйста. Масло готово. Вот так. Еще чуть-чуть. Эй, Илюша! Почему ты в сериале появился? Мальчики. Осталось еще чуть-чуть. Все, Кристиан, ты их качня. Не отвлекайся. Я учусь слышать и видеть своих детей. Учусь вместе с ними не стоять на одном месте, а идти вперед, смело смотреть в будущее. Учусь быть открытой для родителей. И в завершении, уважаемые педагоги, мне бы хотелось сказать о том, что если мы навязанно помогаем ребенку при решении любых задач, то на самом деле мы отнимаем у него именно то, что для развития является самым важным. Ребенок, который достигает чего-то благодаря самостоятельному поиску, самостоятельному исследованию, приобретает знания совершенно иного рода, чем тот ребенок, которому передается все в готовом виде. Спасибо всем за внимание. Готова выслушать ваши вопросы и предложения. Спасибо большое, Анна Николаевна. Коллеги, пожалуйста, вопросы. Анна Николаевна, скажите, пожалуйста, вот тот фрагмент, который вы сейчас продемонстрировали в конце вашего выступления, это деятельность в мастерской? Творческая мастерская Любознашки. Ну, они могут по всей группе перемещаться. То есть это не означает, что я их контролирую куда-то, чтобы они шли именно вот в этот центр. Ну, по видеосюжету можно сказать, что творческая мастерская только вот была организована вот у столика, где девочки что-то там пытались наклеить, работу с нитками вести и так далее. Там дальше была вода, уже не творческая, наверное, мастерская, непонятно. Нет, ну, то есть не совсем понятно целевое назначение той деятельности, которую дети там делали. И мальчики, которые там под столом.
Да, то есть вот как бы, если это все творческая мастерская, то, наверное, немножко остаются вопросы, что делают другие. Или только вот этот фрагмент с девочками, это творческая мастерская, там просто свободная деятельность исследовательская, ну, не знаю какая. Спасибо за вопрос. Свободная деятельность у нас идет по всей группе. В творческой мастерской. Творческая мастерская, ну, в дальнейшем у нас создание, чтобы у нас полностью группа превратилась в такую творческую мастерскую. Просто вот началось, как я сказала, уже с мебели. Естественно, мы полностью сразу группу не смогли оборудовать. Это предложили родители. Анна Николаевна, идея-то хорошая с творческой мастерской. Идея хорошая представлена в отношении того, что родители вам хорошо помогают и с материалом, и с оборудованием, и со всем вот этим раздаточным материалом, да. Но я не увидела вот этой организации работы. Вы уж как бы извините, но ее я не увидела. То есть вот этой педагогической составляющей, развивающей составляющей, вот в вашем материале вам не хватило. И у меня вот остался вот такой вопрос, а творческая ли это мастерская? Какова цель ее деятельности с детьми? То есть вы как бы обобщили опыт взаимодействия с родителями по насыщению предметно-развивающей среды. Хороший опыт. То есть видно, что как бы вот есть материал, с которым можно работать. А дальше? То есть вот дальше вы, пожалуйста, может быть, обращаясь к моему замечанию, да, задумайтесь над тем, какова цель деятельности творческой мастерской и как вам организовывать детей в этой творческой мастерской, может быть, с учетом гендера, потому что он у вас тут ярко проявился на видео и так далее. Ну, вот это мои, наверное, пожелания. Идея хорошая, мне понравилась. Спасибо. Я хотела бы немножко сказать, в творческой мастерской они берут, что хотят. Вот, допустим, взяли спилы и пошли строить, например, гараж для машин. Туалетную бумагу они могли использовать, катают и делают дорогу. Из губок они тоже выкладывают дорогу. Ну, это про мальчиков, если вот говорить. Девочки также строят кроватки. Анна Николаевна, ну, замечательно, что дети в такой свободной творческой деятельности, как бы это вообще хорошо, конечно, да, детки молодцы, они там что-то делают, все приятно. Но мне показалось, знаете, что мастерская, это вот мы представляем, когда есть, ну, определенное, да, каждому свое место, да, вот ребенок взял, что ему хочется, да, вот так вот, и как бы делает. Мне показалось, что немножко не хватило им все-таки места. Да, потому что творческая мастерская и ее такой творческий как бы хаос – это хорошо. Но все-таки детишек-то многовато вот здесь, да. Может быть, и мы, как мы говорим, да, мастерская – это когда каждый ребенок творит. А когда мы творим? Когда все-таки у нас есть хоть какой-то свой небольшой участок, да, для творения. Да. Поэтому здесь вот как бы все хорошо, но мне показалось, что как бы немножко деткам не хватает места. Вот именно для творческой мастерской, для хорошей творческой мастерской. Вот. Ну и потом надо посмотреть, наверное, на тот момент, что все неплохо, но все-таки, да, мы понимаем, что есть способы деятельности в мастерской, да, то есть вот хорошо, вот как вот видите, вот посмотрите на эту картинку. Каждый взял ножницы, да, и вырезает что-то. Да? И все вырезают по-разному. Абсолютно, да? они все по-разному. Да. Но в этом отношении мы как-то обращаем на это внимание или не обращаем? Вопрос тоже, да? Ну, такие вот какие-то мелочи, они, конечно, есть небольшие, но в целом, конечно, очень интересно. И еще у меня такой вопрос. Мы ее специально так отделили, да, как мастерскую? То есть мы как бы закрыли пространство, а не открыли. Это нормально? Нет, мы перемещаемся. У нас нет То такого, есть оно что- перемещается, да? Хорошо. Еще какие вопросы, коллеги? Светлана Николаевна сказала, ну так, небольшое внимание уделяет безопасности, а я вот хочу акцентировать внимание на вопросе безопасности. Все дети в данном фрагменте, фрагмент очень яркий, показательный, спасибо вам. Но мы увидели, и мы сразу начали анализировать. Все абсолютно, все педагоги, все работники детских садов, нынешние и бывшие. Так вот, вопрос такой, а как же с безопасностью? Мальчишка взял там пуговицы или ракушки, уже не знаю, понес. Они мелкие, дети небольшие, да, то есть, ну, там уши, глаза и так далее. Ножницы все, кто как режет. Как вы следите
за безопасностью детей, одновременно 20 детей, работающих в мастерской? Ну, во-первых, у нас есть еще младший воспитатель, которого, в принципе, на видео не видно, да? Я отпускаю детей, то есть я наблюдаю за ними. Ножницы у нас тупым концом. И дети, мои дети, я уже могу сказать так, что они знают технику безопасности, тут я просто ее не озвучиваю, они не бегают с ней, и они сами вырабатывают правила. То есть дети уже знают правила. Не я им диктую правила, а они сами. Также просто не показано у нас здесь видео, они рисуют. То есть они уже зарисовали рисунки, что мы с ножницами не бегаем, не толкаем друг друга. То есть вот вы же видите, они стоят, и совершенно никто никому не мешает. Хотя, может быть, и правда, их тут много получилось так, что они в одном месте. Хотя на самом деле они берут и перемещаются по всей группе, вплоть до того, что даже выходят в прием, но только, конечно, не с ножницами. Потому что правила, они есть. Вам. Анна Николаевна, вы знаете, я вот просто взяла микрофон для того, чтобы выразить поддержку вам такую. Мне очень все понравилось, несмотря на технику безопасности, здесь я с коллегами согласна. Вот. И огромное спасибо, что вы в этот год тоже приехали на конкурс. Мне вот сейчас захотелось это отметить, потому что я помню, вы в прошлом году у нас не смогли приехать, участвовали в прошлом году в заочном туре и добились все равно, что приехали в этом. Это уже говорит о рвении, что вы хотели донести свою идею всем нам. Идея у вас действительно очень хорошая. И вот эти вот все моменты, которые действительно мои коллеги сказали, это все верно, и касающиеся технологичности, и методики, да, и техники безопасности. Но ни в коем случае не останавливайтесь на достигнутом, идите, у вас идея отличная, Спасибо, интересная. Очень-очень много идей. И родители Спасибо. это самая главная поддержка моя. Спасибо большое за представленный опыт. У меня вот такой еще вопрос. Действительно, творчество детское – это безгранично, это интересно. А как с продуктами детского творчества? Ведь они что-то сделали, у кого-то, конечно, они там поучились, может быть, кто-то может разрушить, скажем так, это не, а некоторые ведь очень берегут, особенно девочки. Как к этому? Они И когда это прекращается, творчество детское, временной отрезок как? Как в смысле прекращается, когда Ну они вот так вот творчество, занимаются вот деятельностью? все равно у нас же режимные моменты, у нас же время, да, Ну, то есть время обеда, время ужина, детей Я забирают стараюсь домой не отвлекать как? детей, но, естественно, потихонечку говорим, например, что подошло время к прогулке. И если они не захотели прекращать деятельность, как это было, в принципе, здесь, они убрали на подоконник и продолжили это после тихого часа. Это не убирается. У нас есть спальни, подоконники, у нас есть стеллажи, куда они все это кладут. Ничего не разрушается ни в коем случае, только если ребенок сам захотел. Они даже сами убирают, и если нужно, соспил, спокойно все отмывается, даже тот же клей. Анна Николаевна, ну, я думаю, что вы прекрасно понимаете, да, что у меня к вам намного серьезнее будут вопросы, нежели чем у моих коллег, да, потому что все-таки ваш детский сад является инновационной площадкой, и мы с ним работаем достаточно долго, много, но с вами вот пока не случилось работать, поэтому я бы хотела уточнить. Все вопросы, они правильные, и вопросы безопасности, да, и все эти вопросы, связанные с организацией детской деятельности, нужна ли она со стороны взрослого, и вот мне кажется, ваша неточность, то есть что не смогли вы пока доказать, то, что у вас сама тема, она противоречит друг другу. То есть вы говорите о мире, который придуман ребенком, и в то же время пытаетесь загнать его в форму творческая мастерская. Ну вот, судя по этому. Поэтому такое вот противоречие, оно и, как сказать, позволило родиться вопросом. И еще вы, мне кажется, не сумели донести то, что все-таки ваш самый главный помощник – это среда, предметная среда, которую вы создавали. Да? И, соответственно, среда как третий педагог, которая сама учит, иногда и способом действий, и деятельности, и так далее, и так далее. Я просто вас ориентирую на такие моменты, но это в связи с чем были связаны все вопросы, я хочу вам задать свои вопросы. Скажите, отрекаясь от темы, да, вот, которая у нас здесь есть, я просто хочу у вас, правильно ли я поняла, что, значит, когда дети были в первой младшей группе, то, соответственно, все понятно, вы среду организовали, вы ее открыли, вы дали детям ножницы, скотч, это все понятно. В первой младшей группе вы вносите натуральные материалы.
да, натуральные. Вот дерево, я смотрю, деревянные стеллажи, деревянные спилы, природные материалы. Это мы уже в новой группе внесли. Ну, в новой группе. Правильно ли я вас понимаю, то, что вы потом, или я неправильно понимаю, то, что вы потом дальше хотите, как можно больше, чтобы дети что-то делали именно из природных материалов, что-то мастерили, даже вносили, может быть, мальчики молоточки, что-то сбивали, или я вас понимаю неправильно? Все правильно. Вы хотите, Да, именно, я чтобы хочу они дальше продолжить. чтобы они мастерили, как вот, ну, чтобы мастеровые там, даже... Чтобы они сами мыслили, сами творили, сами инициативу выбирали. Нет, почему вы замену материалов-то произвели? Я вот про что спрашиваю. Потому что у меня сразу, извините, пожалуйста, в голове родилась идея, что если вы вносите природный материал, дерево, значит дальше, вы идете дальше с детьми? Второй младший, да? Значит, во второй младший вы уже будете их тихонечко учить с привлечением родителей, там, плотника, мужчин разных, делать какие-то интересные вещи из дерева. Значит, я понимаю неправильно, да? Не приходи. Все правильно понимаете, просто, наверное, переволновалась. Вот просто мастерская от слова мастерить, да? Что-то мастерить, вот как бы что-то делать своими руками из натуральных материалов или нет? Потому что там была игра с водой, тут свободная игра развивается, вот они там что-то очень интересное делали. Кто-то просто захотел пойти с водой, и, соответственно, я же не буду... Не-не-не-не, я к вам все, я к педагогической находке вас возвращаю. То есть вот если находка, уже на перспективу работаю, я не сейчас. Вот если находка будет в том, что деревянная среда, ну я так ее условно называю, да, деревянная, из натуральных материалов, что дети из нее что-то будут делать для своей игры, там, может быть, для подарков, не знаю. Вот если эту как мастерскую проводить дальше, тогда эта идея и обосновывать ее педагогически. Вот, вот как бы что-то, вот идея-то, раз мы педнаходка, что нашли? Вот. Да? Ну, в общем, понятно. Все, спасибо вам большое. Но как бы еще у меня последний, наверное, вопрос. Вот у вас в детском саду работают замечательные педагоги, и Мария Степановна нам известна, да? И она уже многим известна, Елена Львовна известна, Наталья Ивановна Девятьярова и так далее, и так далее. Скажите, пожалуйста, чему самому главному научили вас ваши коллеги? Самому главному это учить слышать детей, давать им возможность выбирать игру самостоятельно, выбирать атрибут для игр, чтобы они, в общем, наблюдение за детьми и не бояться ничего. Ну, давать те же камни, ведь раньше в раннем возрасте, да, согласитесь, что все боятся давать такие игрушки, мы уже называем игрушки, да, природный материал, те же втулки, те же ножницы. Я прислушалась и не побоялась их. Хорошо, спасибо большое. Но на будущее, если мы будем говорить о тех материалах, которые вы вносите в группу детей, вот, которые представляют опасность, да, вы должны очень хорошо аргументированно давать, что такое опасность, что такое опасность. Скученность детей – это опасность, да? Ковер среди группы, когда они бегают, это опасность. А вот это не опасность, когда вы учите детей правильно пользоваться ножницами с первой и младшей группы. Поэтому вам надо просто аргументы очень хорошие находить, и все. Так что спасибо. Спасибо. Я не видела, мне было очень интересно посмотреть лично мне, вот как живут ваши дети. Спасибо большое. Николаевна, коллеги, одну секундочку, еще хочу спросить. Вот сейчас у нас, ну, как бы, понимаю, что вам уже вы устали, да, но как бы я хочу, вот не могу не задать вопрос. Вот у вас мастерская сделана из природных материалов, да? Вот все это тут красиво. Да. Вот у меня вопрос. Вот сейчас в связи с тем, что все-таки у нас линия такого экологизации, наверное, да, вообще процессов в целом, ну, то есть мы говорим о том, что природа — это наше все, и мы не можем, да, как бы вот ее, в общем-то, трогать в ее первозданном величии, да, как мы говорим. Я не против создания, предположим, вот каких-то таких вот ящичков и так далее, но немножечко пугает то, что все-таки дети, они вот в этих, предположим, вот в этих спилах, они видят мертвое, да. Наверное, надо видеть живое. Но это вот такой просто для меня, наверное, для меня даже больше, да, такой акцент. И еще такой момент. Вот все хорошо в этом ящичке, который тут стоит. Ну, как-то вот гвозди, вот они как-то вот никак, да, с точки зрения экологии.
в целом. Поэтому вот такие мелочи, да, может быть, они для нас кажутся, для вас и для нас кажутся мелочами, но обратить внимание на это нужно. Потому что если мы говорим об экологизации дизайна вообще в целом, да, и используем эти природные материалы, то, наверное, в их величии надо их использовать красиво, да, так эстетично, я бы сказала. Ну, как пожелание. Хорошо, спасибо большое. Спасибо, Анна Николаевна. Спасибо, коллеги. Так, готовится и выступает Ольга Валентиновна Рогачева, воспитатель детского сада номер 11 города Сосногорска. Необычные предметы как универсальное средство всестороннего развития дошкольников. Здравствуйте, уважаемые коллеги, члены жюри. Тема моей педагогической находки – необычные предметы как универсальное средство для всестороннего развития дошкольника. Дошкольник – это увлеченный исследователь, который с радостью и удивлением открывает для себя окружающий мир. Суть моей находки похожа на технологию проблемного обучения в детском саду. Заключается она в том, что воспитатель создает познавательную задачу, ситуацию и предоставляет детям возможность найти средства ее решения, используя ранее усвоенные знания и умения. Я увлекаю воспитанников в совместный умственный поиск, оказываю им помощь в форме указаний, разъяснений, вопросов. Каждое новое знание приоткрывает ребенку малоизвестные стороны познаваемого объекта, побуждает к вопросу, к догадкам. Идея такова: показать своим воспитанникам, что за внешней простотой предмета прячется огромный интересный мир открытий. Наблюдая за игрой детей, я часто стала замечать, что привычные для их глаз предметы не вызывают у них познавательного интереса. Что может быть интересного, например, в стуле, в столе, в какой-нибудь обыкновенной картонной коробке, в одноразовых ложках или одноразовых стаканах. Свой педагогический эксперимент я начала так. Я решила устроить детям дни без игрушек. Например, с помощью загадок или каких-то игр я преподношу им самый обыкновенный предмет, с которым мы будем сегодня фантазировать там, или играть, или экспериментировать. Обычно детям предлагаю самим придумать, что мы будем с тем или иным предметом делать. Например, у нас бывает день картонных коробок. Чтобы не убирать полностью, да, так как у нас дни без игрушек, чтобы их не убирать полностью, я вывешиваю стеллажи, какими-нибудь шторами беру. Коробка – это не универсальный предмет такой. Когда я принесла в группу первый раз коробки, дети вообще не поняли, зачем я это делаю. Принесла и принесла. И начала им предлагать совместную деятельность, что можно использовать, например, просто в конструировании построить дом. Можно использовать этот же дом потом уже где-то реализованный вид. Можно использовать эти коробки в сюжетно-ролевых играх. Вот так. Мы сначала построили с ними дом, а потом они уже играли в театр «Теремок». Здесь вот подготовительная группа, так как они полностью написали. Уже знаете эту сказку. Сюжетно-ролевая игра была у нас. Мы железнодорожники, также подготовительной группы. Также коробки можно было использовать в ручном труду, в другом дне. Мы делали с ними такую, как бы, в кухню играли тоже. Можно рисовать на коробках. Использовать нетрадиционную технику рисования.
В один из других дней мы с детьми устраиваем день стульев. Помимо известных игр со стульями, например, кто лишний, полный, вытащи веревочку, также сюжетно-ролевых игр, поезд, машина, самолет, мы с ребятами устраиваем различные лабиринты из стульев, устраиваем полосу путя. Также мы устраиваем день игр с одноразовыми стаканчиками. Одноразовые стаканчики – это тоже еще один универсальный предмет. Также с этими одноразовыми стаканчиками можно и конструировать, да, мы с ними строили башни различные у нас было. Можно устраивать настольный театр, нарисовать на них, можно наклеить, можно налепить на стаканчики пластилином. Можно устраивать эстафеты различные со стаканчиками пластиковыми. Можно также использовать стаканчики уже в образовательных областях, например, вот в математике, как счетный материал. День игр с ложками мы проводим так. Тоже лепить можно на них пластилином, можно рисовать фломастерами или какими-нибудь там красками нарисовать. Будет такой же у нас происходить театр настольный. Дети сами все делают, лепят или рисуют. Экспериментировать можно с ложками. Вот мы проводили эксперимент. Потонет ли железная ложка? Потонет ли железная ложка или не потонет? И также пластиковые и деревянные. Проводили эксперименты такие. Можно провести эксперимент такой, как, что прям рисовать ложкой можно. Получается, пузыришь воду с помощью красок и мыла. И вот этими пузырями так берешь и рисуешь прям пузырями красивый картинки. Можно еще проводить такой эксперимент. Магнитится ли пластиковая ложка бумажка. Ну, различные виды бумаги. Бывают такие дни, что мы не успеваем исследовать предметы до конца. Я договариваюсь с детьми, чтобы они подумали, где еще можно найти применение этому предмету. Так вышло, например, и с ложками. Дома ребята расспросили родителей, как можно еще необычно применить ложку. Одна девочка пришла на следующий день, принесла цветы и поделки из пластиковых ложек. А другая девочка рассказала, что на обучении грамоте вместо хлопков можно отстукивать количество слогов в слоге ложками. Наблюдая за работой воспитанников, могу отметить, что дети в эти дни заинтересованы решением проблемной задачи. У них горят глаза. Каждый подверженный способ применения предмета вызывал у них восторг и желание рассказать об этом всем. И педагогам, и детям, и родителям. Ребята стали более целеустремленными, самостоятельными, приобрели неоценимый опыт общения со сверстниками. С одной стороны, умение аргументировать, отстаивать свою точку зрения, а с другой стороны, слушать позицию другого человека, взрослого и ребенка, сдерживать свои эмоции, понимать чувства других, уважать их точку зрения. Дети раскрывают свои способности, творческий потенциал и реализуют их через все виды деятельности. Давайте же будем поддерживать маленьких исследователей, интерес к познанию даже внешне простых и понятных предметов. У меня коротенько, у меня все. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Ольга Валентиновна. Ну, я думаю, что вы нам дали пищу для размышлений, да? Поэтому, уважаемые члены жюри, коллеги, пожалуйста, ждем ваших вопросов для уточнения. Ольга Валентиновна, вы очень часто сейчас, рассказывая о том, ну, представляя вашу педагогическую находку, говорили «можно». Вот это можно, вот это. И у меня возник вопрос. Вы это проводили, это опыт, или вы все-таки варианты даете того, что вы сами не организовывали? Все понятно. Можете в двух словах охарактеризовать вашу
педагогическую находку? Существует ли какая-то вами, может быть, такая, может, ну, все-таки, если мы говорим о педагогической находке, но, наверное, должна быть какая-то системность и последовательность. Ну, вот такой самый элементарный принцип в любой технологии, в любой как бы работе педагога. Вот она у вас каким-то образом отразилась, или вот это та системность и последовательность, ну, по которой вы шли, и вот она раскрывалась через ваш монолог? То есть вы можете свою педагогическую находку охарактеризовать как систему, последовательность. Все понятно. Спасибо. Валентина, скажите, пожалуйста, вот вы говорили, что вы, ну, у вас такая идея была, чтобы в какие-то определенные дни не было игрушек. Почему именно дни, а не, например, недели, месяцы? Но вот самое интересное, что практика показывает наоборот. Когда вы уберете, я вам серьезно говорю, без шуток абсолютно, когда вы уберете готовые игрушки, вот их просто не станет в вашей группе, у вас и неделя, и вторая, и месяц, они пройдут замечательно. Но просто я почему-то думаю, может быть, что-то вас другое сподвигает. Скажите, скажите, пожалуйста, а где-то, может быть, вы подсмотрели, или как вам эта идея-то пришла в голову? Но вы... Только начинаете, да? Понятно. То есть, получается, у вас коробки были, стаканчики были, что еще было? Ложки были, да? А еще, хорошо, спасибо. Еще хочу уточнить для себя. Вы потом вот один день коробки внесли, на следующий день вы их убираете? Не надо так делать, хорошо? Не надо, не надо. Если вы внесли коробки, оставьте их. А вообще оставьте, они у вас в группе жить должны. Дальше. Спасибо. Так, уважаемая Ольга Валентиновна, скажите, пожалуйста, а в чем же вот необычность этих предметов-то? Что-то я никак не могу понять. Тоже не понимаете? Ну, замечательно, да. Да. Ну, тут у вас тема-то, конечно, вообще уникальная. Диссертация, она должна быть, наверное, необычные предметы как универсальные. Вот я не понимаю, в чем необычность и в чем универсальность. Для меня вообще загадка просто. Вот в ложках, например, в чем их универсальность и необычность, я до сих пор не поняла.
Но это как бы моя, да, мера ответственности. И еще у меня такой вопрос. Вот заменили мы игрушки. А почему только коробками? Так вот, да, день коробок. А сколько коробок вы примерно выбрали в этот день? А кроме игровой, какая деятельность еще представлена в коробках? Кроме игровой. А вот смотрите, вот то есть все, что хочешь, делай с коробками. Да? Как нет? Ну как нет? Почему? Почему нет? Почему? Нет, причем без звуки? Вообще коробка как предмет. А скажите, у каждого предмета есть функция, да, то есть назначение. Вот это как учитывалось? Ну, у каждого предмета есть своя функция, то есть предназначение, да? Вот это как учитывалось в вашей деятельности с необычными предметами? Ну, у коробки же есть назначение, да? У нее есть структура, назначение, да? Там еще какие-то виды, связанные с предметом, так называемым. А вот это как учитывалось? Значение коробки, оно вот в этом. Да? Там, перемещать предметы, да, прятать предметы, ну, там и разные-разные. А это как-то учитывалось вообще в рамках необычности предмета. Отличие его функции и перемена функции, да, теперь это будет у нас корабль, да? Почему он корабль вдруг стал? У него менялось как-то в коробке или нет? По идее нет, правильно. Правильно. И еще у меня такой вопрос. Ну, значит, занавесили мы эти игрушки. А если бы не занавесили, думаете, никто бы коробки не выбрал? Смысл тогда завешивать игрушки? Понимаю. Ну, как бы есть над чем подумать, да? Правильно? Сами понимаете уже, да, смысл? А скажите, у вас какое классическое образование? На педагогическое, да? Хорошо, понятно. Коллеги, есть еще вопросы? Нет? Спасибо большое, спасибо. Является 5-минутный перерыв. Нет, мне, конечно, простите.
Правда? Лучше не отходить, да? Итак, мы продолжаем наши выступления по конкурсному испытанию «Педагогическая находка». И мы представляем Елену Ивановну Бабину, воспитателя, правильно сказала фамилию? Правильно? Воспитателя детского сада номер 9 города Емвы, Княжпогосского района, экологические ступеньки в природу родного края. Поддержим. Добрый день, уважаемые коллеги. Представляю вашему вниманию мою педагогическую находку, которая называется «Экологические ступеньки природы родного края». Все вы знаете, что в современных условиях проблема экологического воспитания дошкольников приобретает особую остроту и актуальность. Ведь в период дошкольного детства происходит становление человеческой личности, формирование и начало экологической культуры. Поэтому очень важно разбудить в детях интерес к живой природе, воспитать любовь к ней, научить беречь окружающий мир. В работе с детьми использую различные формы и методы. Это экскурсии, наблюдения, проекты, конкурсы, эксперименты, труд в природе, экологические игры, праздники. Но одной из интересных форм работы для меня и детей группы стало проведение экологических акций. Что же такое акция?
Это социально значимое мероприятие, которое проводится с участием детей, воспитателей, родителей и социума. Мы с детьми постоянно обсуждаем интересующие их вопросы, в том числе и на экологическую тему. У нас есть группа «Стена вопросов», куда дети записывают свои вопросы, которые их интересуют. И при составлении плана мероприятий дети участвуют в его составлении. Дети моей группы с большим желанием приняли участие в акциях. В основе наших акций лежала проблема. И мы с детьми находили пути их решения. И сегодня я хочу представить вам наши акции. Это «Сбережем елочку, красавицу наших лесов», «Доброе сердце», «Зимующие птицы Республики Коми», «Богатство Коми-края», «По заповедным местам Республики Коми». Главным в работе с детьми является формирование основ экологической культуры у детей дошкольного возраста посредством экологических акций. Какие же задачи были поставлены? Расширить кругозор об истории, достопримечательностях, заповедниках родного края, формировать элементарные экологические знания и культуру поведения в природе, научить понимать взаимосвязь в природе, бережнее относиться к ней, научить анализировать и делать выводы, пополнить предметное пространство, развивающей среду группы, повысить экологическую культуру родителей, развивать инициативу и творческие способности на основе сотрудничества со взрослыми и сверстниками. Новизна моей педагогической находки заключается в том, что экологическое воспитание детей реализуется посредством цикла экологических акций с использованием информационно-компьютерных технологий, современных игровых технологий, что и позволяет сделать деятельность детей продуктивной и увлекательной. Работа над акциями велась в течение 2 лет. В наше нелегкое время в условиях пандемии многие мероприятия проводились в дистанционном режиме, в соцсетях, в группе. Первая экологическая акция, которая была интересна детям и родителям, «Сбережем елочку, красавицу наших лесов». По традиции мы украсили елочку на территории детского сада к празднику. А я спросила у детей, а как мы можем сохранить елочку в новогодние праздники? Дети предложили сделать и распространить листовки жителям города с призывом оставить елочку в лесу. У нас уже был такой с детками опыт, и поэтому они его не забывают и постоянно предлагают вновь и вновь использовать. С родителями и детьми сделали елочки своими руками. Так у нас прошел конкурс «Самая оригинальная елочка», где все участники получили грамоты и подарки. Эта акция сблизила детей, родителей и воспитателей. Родители начали проявлять инициативу и активность. Расширили знания детей о еле. Выставка украсила группу к новогоднему празднику. О формировании у дошкольников представления о роли животных в жизни человека позволила акция «Доброе сердце». Интерес у детей и родителей вызвала виртуальная экскурсия с использованием КТ. Смотрели видео о приютах для бездомных животных, обсуждали увиденное, смотрели познавательные мультфильмы о домашних питомцах. Детям захотелось показать и рассказать о своих питомцах. Так появилась фотовыставка «Я и мой питомец». Ходили на станцию НАТОВ, посещали живой уголок. Дети с восторгом наблюдали за животными, готовили корм, кормили, гладили животных. Итогом акции стала викторина «Мы в ответе за тех, кого приручили». Дети рассуждали, делали выводы, умело оперировали своими знаниями. Теперь дети знают, что нельзя бросать животных. У многих детей после этой акции появились домашние питомцы. На волне интереса к животным мы вместе с детьми обсудили, запланировали и провели следующую акцию, которая называется «Зимующие птицы Республики Коми». Цель акции – расширять представление детей о зимующих птицах Республики Коми и заботе о них.
Мы получили письмо от детей Африки. Они просили рассказать о том, как птицы зимуют и как мы им помогаем. Но для ответа нам необходимо было изучить данный вопрос. Дети предложили очень много идей, как это сделать. С помощью виртуальной экспедиции в лес мы изучали птиц, были орнитологами, слушали голоса птиц, смотрели видео об их жизни в зимний период, рассматривали перья в микроскоп, в лупу, проводили эксперименты с пером, пропускает ли воздух, мокнет ли птица под дождем, рассматривали шишки. Дети рассуждали, как птицы достают из них семена. Дети предложили сделать совместно с родителями кормушки для птичьей столовой. Вместе с родителями распространили памятки среди жителей города о призыве помочь птицам в зимнее время и не оставлять их в беде. Далее мы отправились в увлекательное путешествие в форме квест-игры «Зимующие птицы». Мы играли в подвижные игры, складывали картинки, отгадывали загадки, находили птиц по описанию. Пригласили библиотекаря рассказать о писателях, которые пишут о птицах. Также она провела викторину «Зимующие птицы» нашего края. Дети отгадывали голоса птиц, загадки, находили птиц по литературным произведениям. Все задания были очень интересными. Провели форум юных орнитологов, на котором дети с родителями подготовили доклад-сообщения о зимующих птицах и презентовали его с использованием проектора. После проведенных мероприятий мы оформили фотографии, вместе написали с детьми письмо и отправили детям Африки. На протяжении всей акции дети были очень активными и были заинтересованы этой акцией. В ответ от них мы получили благодарность за помощь птицам, за полученные знания. По результатам проекта акции у детей пополнились знания о зимующих птицах. Называют, какие птицы оседлые, какие кочующие. Знают, кто такие орнитологи и чем они занимаются. У детей появилось желание помогать птицам в зимнее время. Даже и после проведенных акций дети помогают птицам. Познакомить детей с разнообразием растительного мира Коми-края помогла акция «Богатство Коми-края». После виртуальной экскурсии «Путешествие по Коми-краю», где дети познакомились с ягодами, грибами, деревьями, растениями нашего края, возникла идея вместе с родителями создать музей «Богатство Коми-края». Презентацию музея провели для детей других групп. Мы узнали, какие ягоды, грибы, деревья растут в нашем крае, разучили коми-игры, загадки. Завершающая экологическая акция называется «По заповедным местам Республики Коми». Цель ее – расширить знания детей о заповедниках и парках Республики Коми и об их обитателях. Для того, чтобы у детей возник интерес к теме, в группу была внесена Красная книга Республики Коми, книги и журналы о животных и растениях. Появилось много вопросов. Мы вместе с детьми составили план, по которому начали идти к цели. Каждый родитель с ребенком оформил книжку-малышку о животном, занесенном в Красную книгу. В группе была оформлена своя Красная книга с животными и растениями Республики Коми. Дети совершали виртуальные экскурсии по национальному парку Юга-2 и Печора-Илочскому заповеднику, по лосиферме с помощью информационно-компьютерных технологий. Много рисовали, передавая свои впечатления в рисунках. На итоговом КВНе по заповедным местам Республики Коми дети закрепили знания о диких животных, занесенных в Красную книгу Республики Коми. Какие животные живут в Печора-Илочском заповеднике и национальном парке Юга-2. Видят разницу парка и заповедника. Дети показали отличные знания, делились ими с родителями. В ходе реализации акций
пополнилась предметно-пространственно развивающая среда группы. Совместно с родителями оформили разнообразные тематические альбомы, из детских рисунков выставки и свою красную книгу. Были созданы новые лэбуки и лэбоксы. Система взаимодействия наглядно демонстрирует профессиональную взаимосвязь всех специалистов дошкольного учреждения в работе с ребенком. Воспитатель, музыкальный руководитель, социальные партнеры, педагог-психолог, физкультурный работник. Это социальные партнеры, это сотрудники библиотеки, станции ЮНАТО. Работаем в тесном контакте друг с другом. Свой опыт работы показываем на разных мероприятиях, педагогических советах в детском саду, на педгостиных, на районном методообъединении. Ежегодно участвую в дистанционном фестивале педмастерства и по проектной исследовательской деятельности. Принимаю участие во многих дистанционных конкурсах. В результате у детей появились знания об истории, достопримечательностях, заповедниках родного края. Сформировались элементарные экологические знания и культура поведения в природе. Дети стали понимать взаимосвязи в природе, бережнее относиться к ней. Появился интерес к явлениям и объектам природы. Научились анализировать и делать выводы, проявлять инициативу. Достижения моих детей представлены грамотами. Дети участвуют в районных, республиканских, российских конкурсах. У родителей расширился уровень знаний по экологическому воспитанию детей. Повысился интерес к совместной деятельности с детьми. Вырос уровень экологической культуры. Я считаю, что успешность моей педагогической находки заключается в следующем. В получении большого опыта лично мной и детьми группы накоплен богатый материал, которым могут воспользоваться другие педагоги. В достигнутых результатах дети приобрели знания о родном крае. В заинтересованности детей, педагогов и родителей к содержанию деятельности. В выборе успешных форм и методов в работе, как с детьми, так и с родителями и социумом. Проведение экологических акций стало уже хорошей традицией. Хочется верить, что когда вырастут дети, они будут бережнее относиться ко всему живому, и любовь к родной природе останется в сердцах моих воспитанников на долгие годы и поможет жить в гармонии с окружающим миром. Спасибо большое за внимание. Спасибо большое, Елена Ивановна. Коллеги, вопросы, члены жюри? Спасибо большое за представленную тему. У вас тема очень добрая, такая тема все-таки доброты, да, к отношению по-доброму к окружающей природе, а именно родного края. Вот. Вы заявили такую находку, как экологические ступеньки. Ступеньки предполагают их много, как будто бы, да, ступеньки. Вы представили только акции. Это и есть ступеньки? А вот это и есть ступеньки, по которым мы... То есть много акций, это и есть, Это каждая есть акция – это ступенька. ступенька. Да? Угу. А скажите, пожалуйста, как вы определяли эти акции? Вот по доске там так было много, а почему были именно эти акции определены? Ну, потому из интересов детей исходило, из вопросов. Там вопросов было много представлено, а именно выбрано Да. несколько акций. Как объяснить? Некоторые акции были по плану детского сада. Какие-то у нас вытекали одна из другой. И также от вопросов. Например, вот акция про птиц у нас вытекала из другой акции о домашних животных. Как бы они вот связаны между собой. Вытекает одна из другой. И еще один вопрос о взаимосвязи, скажем, с педагогом, психологом, с музыкальным руководителем. Вы так вскользь сказали, а как осуществлялась именно взаимосвязь? В чем она проявлялась? С музыкальным руководителем мы часто праздники вместе проводим, экологические.
какие-то имитации движений музыкальный руководитель вносит. В рамках акции, я правильно понимаю? Да. Мгм. А педагог-психолог, и это игры и с песком, и с водой, и какие-то эмоции. Например, изобрази березку или изобрази, что ты дерево. Вот такие игры мы тоже обговариваем с педагогом-психологом. Она подбирает. Елена Ивановна, скажите, пожалуйста, у вас экологическая акция. Почему акция? Потому что это же, как сказать, акция подразумевает не только, что дети там, это и родители, и взрослые. В Вот акции не совсем участвуют. для меня понятно, как акции могут складываться в какую-то систему работы, педагогической работы. Это первый момент. Может быть, все-таки пересмотрите наименование акции, но у вас в чистом виде проект. Ну, по сути, потому что кратковременный, да, с определенными этапами работы и так далее. Почему вы назвали акция? Вот для меня это большой вопрос. И, и еще такой момент. Там на фотографии я увидела красную книгу, и их было несколько. Нет, это красная книга у нас появилась одна из детских рисунков. А маленькие это детки делали книжки-малышки. Ну, они тоже о подписаны животном. как красная книга. А вот да, они решили вот так их подписать. Всё- Им захотелось вот так подписать. Все Красная понятно. книга. Но понятно, что детям захотелось, просто, может быть, если бы они имели представление о том, что книга-то одна, а содержание ее разное, и, в принципе, может быть, если бы они сделали отдельные странички этой книжки, а вы потом бы вложили, как красная книга, да, вот которую дети сделали собственными руками вашей группы, то, может быть, как-то другой бы эффект. А то несколько красных книг, как-то это меня смутило. Ну вот они, видимо, у них ассоциация была красная книга, им захотелось почему-то обложку всем сделать красную. Хотя у нас красная книга в группе одна из рисунков, которые мы рисовали. Ну, спасибо, Елена Ивановна. Я вижу, что вы, в принципе, творческий такой педагог. Я знаю, что у вас, наверное, все хорошо с детьми. Вы такая вот обаятельная даже в отношении Спасибо эмоционального большое. вашего содержания. Ну, вот подумайте, акции, проект. Спасибо. Возьму на заметку. Скажите, пожалуйста, Елена Ивановна, вы в своем рассказе затронули момент, что вам пришло письмо из Африки. Оно на самом деле пришло или вы придумали? Нет, акция же подразумевает игру. Мгм. Мы играли, и играя получали какие-то знания. Интерес у детей появился именно вот от письма. Вот пришло, мгм. интерес у детей появился, что попросили рассказать. И просто вот сам конкурс «Педагогическая находка». И вот я как представитель дошкольного сообщества, у меня сразу начинают мысли работать. Спасибо организаторам, что вы приглашаете меня, потому что я дальше транслирую ваш опыт и студентам. Так вот, дальнейшее. У нас вообще как-то стало западать интернациональное воспитание. Да? И, может быть, вам действительно написать письмо куда-нибудь там в детский сад другой страны, поднять экологические проблемы. Да и наша страна многонациональна, понимаете? Хорошо, наша страна многонациональна, понимаете? Красная книга Камчатки, она тоже существует. И выйти на детские сады Камчатки, ну, совершенно не составляет сейчас проблемы, так ведь? И вот вам дальнейший толчок для вашей педагогической находки. Казалось бы, только идея, а посмотреть, ну, в дальнейшем развейте ее, Да, это да, я будет поняла вас. великолепно. И не просто какая-то там виртуально африканские дошкольники, да, а наши российские, ну, на самом деле, мне кажется, это очень... Вот. Но идея, она вот рождена вами, я ее просто тут подцепила и пытаюсь вам вот просто развить Просто ее. я как подразумевала, что птицы в Африке другие. Дети не знают наших птиц. И вот поэтому мы начали выяснять, изучать. Им рассказывали о наших птицах. Ну, у нас на юге страны тоже другие птицы и другие растения, Да, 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 и да. страна наша многолика. Мгм. Спасибо.
Елена Ивановна, скажите, пожалуйста, вы на муниципальном конкурсе выступали? Да, Вы победитель официально, да? да. У вас там было мероприятие «Педагогическая находка»? Проект. А, был, проект у вас был, да? Мгм. А что помешало вам перестроиться для республиканского уровня? Даже не знаю, может быть, я немножко не понимаю вопрос. Как? Хорошо, я уточню. Педагогическая находка – это то, что найдено вами как педагогом. Оно представляется для профессионального сообщества. Это может быть, вот как у нас здесь и у вас заявлено, либо какой-то прием, либо способ, либо форма, либо технология. Да? И, соответственно, мы какое-то отношение к этому высказываем. Вы нам представили опыт работы ваш, согласитесь, да? Ну, если отмотать лет 30 назад, наверное, ну, тогда был он очень актуален. Я бы так, наверное, сказала, может быть, 25. Вот, поэтому я и спрашиваю, то есть вот в вашем-то представлении педнаходка и проект, и опыт работы вообще как-то они отличаются друг от друга или нет? Ну, находка – это то, что соответствует вообще современности. Вы просто знаете, вот мы вас очень внимательно слушали, и я, может быть, немножко хочу пояснить свою позицию, но нам нужно оценить как-то это мероприятие, то есть то содержание, которое мы услышали. И вот лично я, например, очень затрудняюсь в оценке именно с позиции, ну, как члена жюри, того, о чем вы говорили. Я и хочу спросить у вас, может быть, ну, как-то в вашем представлении что-то другое это, педнаходка? Может, это система работы, которую вы нам изложили? Ну, как-то подскажите нам. У нас есть методическая грамотность. И они тоже, у вас эти критерии есть в положении. Методическая грамотность, да? Находки. Вот что нам оценить-то у вас? Подскажите, пожалуйста. Ну, формы, методы интересные выбирала с детьми. Ну, какую форму нам посмотреть? Как к находке отнестись? Как игровую. Хорошо, Елена Ивановна, информация вам на раздумье, да? Хорошо, Помочь вы спасибо нам не большое. захотели. Спасибо большое. Анна, у меня тоже есть вопрос. Как бы, ну, я к вопросу об акциях опять, да? Вообще акция, если вы зайдете в Википедию, там очень хорошо написано, что акция это вообще-то подразумевает определенную деятельность, да? Которая, в общем-то, проявляется стихийно. А здесь вот вы нам как-то пытаетесь построить какую-то систему. То есть я вот к вопросу Елены Леонидовны, конечно, отнесусь, потому что действительно это правильный вопрос. То есть акция, ну то есть что там внутри? Это природоохранная деятельность, да? Это какая-то другая деятельность. Пока очень трудно было понять. Это вот первое, да? Поскольку, ну вообще-то, как если мы такое дело затеваем с детьми, да, то тогда в основе, ну, наверное, может быть какая-то вот деятельность, которая для всех очень важна, для всех участников этой акции. Возможно, я не знаю, я не могла выделить из вашего содержания, возможно, это природоохранная деятельность, возможно, не знаю, только строю догадки. И второй момент. Мы употребляем слово «экология». Оно у вас в названии. Что экологического в вашем содержании, который вы нам представили? Не увидела пока. Употребляем же экологию, да, экологические ступеньки. Вот вас спросили ступеньки, а я теперь спрашиваю экологического, что в содержании опыта, который вы нам представили, экологического. Не просто знание о природе. Ну, мы много говорили о животных, о проблемах экологических с детьми. Делали много зарисовок, рисовали, обсуждали много всего экологического. Можно сказать, что результатом является формирование каких-то вот определенных понятий об экологии. Так, что ли? Или все-таки не так? Очень трудно вот как бы понять это, потому что у вас как бы все смешалось.
акции, которые направлены на формирование получения знаний каких-то, да, детей о том-то, о том-то, о том-то. Потом экологические какие-то моменты или не экологические, то есть очень трудно разобраться, где экология. Красная книга, понятно, что она есть, но ведь это не экологический компонент вообще в принципе, да. То есть очень сложно, все смешалось как-то, и очень трудно расставить точки над «и», поэтому вам, наверное, такая рекомендация на будущее, как бы, да, и на перспективу вот своего профессионального роста в этом разобраться. И не надо говорить о неприсущих детям формах. То есть акцию делают взрослые, да, а не дети. Поэтому здесь вот очень аккуратно нужно подходить к таким вещам. Да, акции хороши, но прежде чем их затевать, надо посмотреть вообще, к чему они, как они, зачем они, да, и так далее. И поэтому просто вам такое пожелание разобраться. Хорошо? На будущее. Спасибо большое. Мы приглашаем к выступлению Ию Александровну Изюрову, воспитателя Нившерского детского сада Карткиросский район. Тема «Театрализованная деятельность». Согласно требованиям ФЗО дошкольного образования, 4 образовательные области и степени направлены в том числе на развитие творческих способностей детей. Социально-коммуникативное на формирование позитивных установок различным видам труда и творчества. Познавательное развитие предполагает развитие воображения и творческой активности ребенка. В рамках речевого происходит собственное развитие речевого творчества, а художественное эстетическое реализуется самостоятельная творческая деятельность детей. Со всеми этими задачами успешно справляется театрализованная деятельность. Однако примерная основная образовательная программа, авторские программы и пособия для воспитателей рекомендуют при общении к ней в рамках только художественно-эстетического развития. Мой многолетний опыт показал, что средства именно театрализованной деятельности наиболее эффективны в достижении большой части целевых ориентиров построения детьми содержания программ. В связи с этим мы интегрируем театрализованную деятельность в занятия организованной образовательной деятельности. В переводе с латыни интеграция – это вставка, соединение. В самом общем виде интеграция рассматривается как взаимосвязь, взаимопроникновение двух или нескольких идей или объектов, которые приводят к количественным и качественным изменениям параметров одного процесса, создавая тем самым новое явление. Современные исследователи считают, что интеграция в педагоге
Педагогика является способом максимальной реализации функций воспитания в обучении детей и предполагает взаимопроникновение элементов различных направлений образования, приводящие к формированию качественного нового целого. Интегрированное занятие – это специально организованное занятие, цель которого может быть достигнута лишь при объединении знаний видов деятельности из разных областей, позволяющих добиться формирования у воспитанников целостности картины мира. Впервые интерес к проблеме интеграции возник еще в трудах Яна Амоса Каменского, который писал, что предмет будет усвоен, если ему будет положено прочное основание, если это основание будет заложено глубоко, если все допускающее различие будет различно самым точным образом, а все имеющее взаимную связь постоянно будет соединяться. Интегрированный подход все больше осознается как актуальная потребность современного образования, в том числе дошкольного, где интеграция позволяет перейти от локального изолированного рассмотрения различных явлений действительности к их взаимосвязанному комплексному изучению. Одной из целей своей педагогической деятельности вижу развитие воображения и речевых навыков детей через включение театрализованной деятельности в содержание занятий. Для достижения цели решаю следующие задачи. Развивать устойчивый интерес к познавательно-речевой деятельности, создавать условия для формирования эмоционально-чувственной сферы детей, побуждать к импровизации использованием доступных ребенку средств выразительности, мимики, жестов, движения, совершенствовать игровые навыки и творческую самостоятельность через театрализованные игры. Благодаря этому развивается индивидуальность каждого ребенка. Дети учатся реализовывать свои способности, выражать свое состояние, чувства и мысли, чтобы быть понятными другими детьми и взрослыми и, следовательно, принятыми. Интеграция в театрализованной деятельности на занятиях всех направлений познавательно-речевого развития осуществляется с применением следующих форм организации познавательной и двигательной деятельности детей, методов и средств обучения. Например, игры-миниатюры, подвижные игры, театральная разминка, зайцы и волк, кот на охоте, дидактические игры, узнай сказку по иллюстрации, вспомни слова героя, викторина по сказкам, отгадай, какой из сказки, импровизации по мотивам русских народных сказок и сказок Соломии Пылаевой, импровизированные сценки на тему повседневной жизни, театрализованные импровизации с куклами, упражнения на коммуникативное и эмоциональное развитие, просмотр кукольных спектаклей и обсуждений с их детьми, обыгрывание русских народных сказок через пальчиковый, настольный театр, театр на фланелеграфе, театр кукол Бибабо, творческое обыгрывание сценок по мотивам сказочных и литературных сюжетов, рассказывание знакомых сказок по иллюстрациям, диалоги по картинам в ролевом исполнении, театрализованное развлечение через самостоятельную театрализованную деятельность и ролевую игру с элементами театрализации, беседы, что такое театр, театр творчества дети, волшебный мир театра, разновидности театра, вся наша жизнь театр, как вести себя в театре. Театрализованные игры используем на занятиях по развитию речи, формированию элементарных математических представлений, ознакомлению с природой. Примеры интеграции театрализованной деятельности на занятиях познавательного цикла. Было проведено занятие по развитию речи «Страну сказок» с элементами театрализованной деятельности. Перед тем, как начать занятие, я провожу предварительную работу, готовлю необходимое оборудование, с детьми проводим беседы о сказке, игры на звукоподражание, рассматриваем иллюстрации, читаем сказки. Предлагаю детям совершить путешествие в сказочную страну в театр
где происходят чудеса и превращения, где оживают куклы и начинают говорить звери. Предлагаю им стать артистами. Чтобы быть настоящими артистами, провожу с детьми артикуляционную гимнастику для языка. Начинаем путь и находим загадки от сказочника про сказочных героев. Отгадываем загадки. Продолжая путешествие, встречаемся со старичком-молчуном, который дает детям следующее задание: рассказать потешки, четко и внятно проговаривая все слова. Дедушка благодарит детей и разрешает посмотреть, что у него в мешочке. А в мешочке разноцветные ложки. Рассказывает детям про историю ложек, что с этими ложками можно играть. Исполняем потешку, подыгрывая ложками. И, Александровна, немножко подсократитесь чуть-чуть, ладно? Мгм. Вот это вот не сильно так глубоко не рассказывайте, ну, прям поконкретнее. После прибытия в театр показываем зрителям, гостям сказку-инсценировку «Репка». После этого возвращаемся в детский сад и вместе с детьми обобщаем, что больше всего понравилось в путешествии. По формированию элементарных математических представлений тоже проводим занятия, где включаем театрализованную деятельность. Детям приходит, например, расстроенная девочка с просьбой найти брата, который украли гуси-лебеди. Дети соглашаются помочь. Они отправляются на поиски брата и встречаются с яблоней. Спрашивают у яблони, не видела ли они гусей. Яблоня дает задание сосчитать яблоки, проводится счет до 10. Яблони, печка и речкой, так как я работаю в разновозрастной группе, дети подготовительной группы являются вот с этой Машей, Яблоней, Печкой, а дети, которые мы закрепляем, вот старшей группой закрепляем счет до 10, закрепляем цифры до 10, измеряем, например, ширину речки с помощью условной мерки. Встречаемся также мы там с ежиком. Ежик показывает направление дороги, закрепляем лево, право, вперед, сработаем картой. Учимся работать картой. Также занятия по театрализованной деятельности проводим по ознакомлению с природой. Проводим беседу о жизни животных в лесу с использованием иллюстраций. Составляем творческие проекты о животных и птицах по схемам, моделям. И приглашаю детей отправиться в лес на прогулку. Встречаемся там лесовичком, у которого стряслась беда. Баба-яга заколдовала там все, и дети помогают. Так. Фотографии, как мы занимаемся театрализованной деятельностью. Включение в театрализованную деятельность позволяет достичь следующих целевых ориентиров. Дети обладают воображением, которое проявляется в играх и других видах деятельности, владеют разными формами и видами игр, различают условную и реальную ситуацию, следуют игровым правилам, достаточно хорошо владеют устной речью, правда, лучше на каком языке, могут высказывать свои мысли и желания, строят речевые высказывания в ситуации общения. Кроме того, у наших воспитанников обогащается словарный запас русского языка, что актуально для детей с родным языком. Они все чаще употребляют в свободной речи прилагательные и наречия, пользуются прямой и косвенной речью. Важно также и то, что в процессе занятий закрепляется правильное произношение всех звуков, развивается диалогическая и монологическая форма речи, память и мышление детей. Театр – это волшебство, чудо, игра. Мир театра – страна фантазии и доброй сказки, игра вымысла и реальности, красок и света, музыки и загадочных звуков. Итогом нашей работы по интеграции театрализованной деятельности занятия является постановка сказок для показа на тематических праздниках и районных конкурсах. Я хочу предложить вашему вниманию видео.
Спасибо большое, Ия Александровна. Пожалуйста, вопросы членов жюри. Ия Александровна, я хочу просто уточнить, на каких языках у вас готовится ваше театрализованное представление? У вас Нившеро многонациональное село, правильно? В Ага. основном мы все говорим на ком языке. Мгм. Вот. Но тем не менее, когда вы говорили, делились своим опытом работы, вы говорили, при постановке на русском языке мы обогащаем словарь, там, прилагательные, наречия. То есть это предполагается, что вы... Мы ставим также театры и на русском языке. Вот это тоже, я и да. хотела уточнить. Ага, спасибо. И, Александровна, спасибо вам за выступление, за показ вашего опыта. Вот тема ваша представлена очень и кратко вроде, и емко, да, театрализованная деятельность. Вот, и я повторю вопрос, который сегодня здесь уже звучал, а именно находка-то ваша педагогическая конкретно в чем? Театрализованной деятельностью занимается ведь очень много педагогов. В большом количестве детских садов почти во всех, да? То есть что же вы такое вот интересное, да, в плане находки хотели нам представить, вот уникальное что-то, чего нет нигде? Может быть, по программе вот Чолум Джолик вы работаете, да? Да. Вот, может быть, какие-то элементы вы оттуда привнесли, да, двуязычие, да? Может быть, еще какая-то другая программа накладывается, да, может быть, у Чуриловой или у Сорокиной. Что конкретно вот у вас вот в этом отношении вы можете сказать? Потому что театрализованную деятельность можно включать в все образовательные области. Детям более через театрализованную деятельность, детям более доступен материал того или иного занятия. То есть вы об интеграции хотели сказать, Да, да? да, что вот театрализованную деятельность как интеграция. Что любой вид включает, деятельности да. можно связать, да, и провести через театрализацию, это хотели сказать, да? Вот, потом, спасибо. У меня еще один такой вопрос. Вот вы стали призером конкурса «Театральный сундучок». Что это за конкурс такой был? Где? Расскажите, с чем вы выступали там? Вот этим видео. Вот с этим конкретно, с этой конкретно постановкой, да? На районном конкурсе, да, театральный На районном сундучок. конкурсе, да? Все, спасибо большое. И Александровна, скажите, пожалуйста, у вас такая сложная деятельность была выбрана в отношении организации работы с детьми, как театрализованная деятельность. И результатом этой деятельности является вот какой-то постановочный спектакль и так далее. Как вы реализовывали вот эту деятельность? Все-таки для меня она видится как самостоятельная деятельность, отдельная деятельность детей. Не как бы мы в ней можем решать задачи разного направления в развитии ребенка, но все-таки для меня она видится как сложно организуемая деятельность с детьми, если мы ее называем театрализованной. То есть мы ведем такую подготовительную работу, результатом ее является постановка, сценка с участием детей и так далее, с атрибутами, сценой, приглашенными гостями, родителями и так далее. То есть, а у вас как бы она взята как, знаете, как вот винтик в большой системе. Мне вот это до сих пор непонятно. Как? То есть, ну, для чего? Потому что вы и об интеграции говорили, а тема, еще раз напомните, там что у вас как? Интеграция. Интеграция театрализованной деятельности с занятиями познавательно-речевого развития. То есть тут и занятия познавательно-речевого. То есть я так понимаю, что занятие познавательно-речевого – это основа, в которой используется театрализованная деятельность. Неправильный подход, сразу скажу. Деятельность, ну ладно, все. И, Александра, у меня вопрос даже не по содержанию. Если посчитаете нужным ответить, ответьте на него. Если как бы посчитаете нужным не отвечать, не отвечайте. Почему вы решили принимать участие в республиканском конкурсе «Воспитатель года»? Что как бы вами вот двигает? Набраться опыта. Спасибо. Спасибо.
Все, вопросы еще есть у членов жюри? Вопросов больше нет. Спасибо, и Александровна. Своей педагогической находкой делится Татьяна Анатольевна Елисеева, воспитатель детского сада номер 65 города Ухты. Тема «Флеш-карты как инструмент развития интеллектуальных способностей ребенка». Добрый вечер, уважаемые члены жюри и коллеги. Обратите внимание, пожалуйста, на экран и подумайте про себя, какие чувства у вас вызывает это изображение. Один и тот же образ воспринимается по-разному. А знаете ли вы, каким видит себя ребенок, будущий первоклассник? Проведя опрос среди детей, мы увидели такие результаты. Ребенок хочет видеть себя здоровым, сильным, воспитанным, добродушным, трудолюбивым, умным, ничего не бояться и чтобы все получалось. А опрос среди родителей и воспитателей, каким вы хотите видеть ребенка при завершении дошкольного образования и поступления в школу, показал следующие результаты. Мы можем увидеть много схожих позиций. Они отмечены на экране синим цветом. Например, родители и педагоги хотят видеть детей целеустремленных, уверенных в своих силах, разносторонне развитых, здоровых, самостоятельных, настойчивых в достижении целей, творческих, талантливых. Но некоторые позиции не совпадают. Они выделены на экране красным цветом. Если посмотреть в целом, то педагоги хотят видеть ребенка с развитыми личностными качествами, а родители хотят видеть ребенка, который был бы готов к школе, умел устно считать, писать и имел минимальные знания по предметам. Как сделать так, чтобы все ожидания всех сторон совпадали и найти компромисс между этими сторонами? Мы долго думали, как же эти запросы реализовать. У каждого из вас, скорее всего, есть секреты, чтобы достичь показателей, которые от нас ожидают родители и федеральный стандарт. Подумайте про себя. У меня есть свой секрет. Это ментальная арифметика. С точки зрения родителей, ментальная арифметика является модным направлением развития детей. Родители считают, что с помощью ментальной арифметики их ребенок станет умным, будет быстро считать, переключаться с одной деятельности на другую и станет внимательным. И это заключение стереотипно. Сейчас я могу с уверенностью сказать, что с помощью ментальной арифметики можно развить в детях основную массу качеств, которые хотят видеть в своих детях родители. Почему же возник этот запрос? В ноябре 2019 года я заинтересовалась ментальной арифметикой, стала изучать литературу, проходить курсы повышения квалификации и принесла абакус в свой детский сад в группу детей 6-7 лет. Они заинтересовались этим предметом, стали спрашивать меня, что же это такое, как же с этим предметом работать, и хотели, чтобы я научила их работать с этим предметом. Я им объяснила, что это за предмет. Ко мне стали подходить родители и задавать вопрос, есть ли в нашем детском саду кружок по ментальной арифметике, так как дети были заинтересованы. Отсюда возник запрос родителей на обучение детей ментальной арифметике. В связи с тем, что времени до конца учебного года оставалось мало, и не все азы ментальной арифметики были мной освоены, так как я находилась в процессе обучения, нами было принято решение создать пилотный проект по обучению детей ментальной арифметике.
где мы с детьми и родителями обучались вместе. Проект был рассчитан на 4 месяца. Затем, по завершению проекта, родители просили ввести дополнительный кружок по ментальной арифметике, так как в некоторых семьях были вторые дети, и родителям хотелось привлечь своих детей к ментальной арифметике тоже. Проведя анкетирование среди родителей воспитанников нашего детского сада на предмет потребности в данной услуге, мы выяснили, что социальный запрос велик. И поэтому, чтобы удовлетворить данную потребность, была разработана дополнительная образовательная программа по обучению детей ментальной арифметике. Таким образом, нам удалось учесть желания родителей в реализации услуги. Когда появился кружок, я пришла к выводу, что те приемы, которые применяют в ментальной арифметике, могут быть применены к детям и младшего возраста. Один из эффективных приемов, на мой взгляд, оказался прием работы с флеш-картами. Мне нужно было придумать, как адаптировать и применить данный прием в работе с малышами, как подготовительный этап включения детей в процесс обучения ментальной арифметики. И моей находкой стала адаптация обычных дидактических игр под флеш-карты, чтобы с помощью этих игр начинать развивать интеллектуальные способности как предпосылки к ментальной арифметике. У детей дошкольного возраста низкая переключаемость внимания, только развиваются межполушарные связи. Поэтому с первой младшей группы я решила начать работу по развитию у детей обоих полушарий головного мозга и основ становления переключаемости внимания, так как эти дети в будущем, возможно, будут посещать мой кружок. А значит, дети будут наиболее подготовлены, что приведет к наилучшим результатам, что позволит сократить подготовительный этап к обучению ментальной арифметики, так как база уже есть, а значит, можно брать упражнения сложнее. Флеш-карты в ментальной арифметике представляют собой графическое изображение чисел на счетах абакус, на которых числовое изображение преобразуется в картинки из косточек. Работа с флеш-картами – одна из обязательных составляющих в освоении навыков ментальной арифметики, без которой ребенок будет долго учиться считать ментально. Со своими детьми первой младшей группы я применяю дидактические игры не как самостоятельную игру, где ребенок может сам устанавливать темп игры, последовательность действий и время, а как игру, которую ведет взрослый, задает алгоритм действий, темп и ограничивает время игры. Для примера, игра «Соотнеси цифру с движением». Во время игры я показываю ребенку карточку с изображением, а ребенок должен соединить карточку с изображением цифры и движение, которое мы обговариваем в начале игры с детьми. Дети делают движения, каждый раз наращивая темп. Кроме этой игры, на экране представлены другие игры. Все эти игры преследуют единую цель – сформировать межполушарные связи. Например, такая игра «Составь сказку». Я показываю детям целую картинку из сказки, а они должны быстро найти у себя на столе две части сказки и соединить ее. Также игра «Собери животное», тоже показываю детям картинку с изображением животного, и ребенок должен найти на столе две половинки животного и соединить его. Также у нас много различных игр с геометрическими фигурами, с профессиями. Также они соединяют. Лото «Найди животное». Я показываю детям картинку животного. Они должны на своем столе найти фишку и разместить на игровом поле.
Найди, чья тень. Тот же самый процесс. Показываю детям картинку с изображением. Ребенок должен найти тень этого изображения. Если играть на усложнение в дальнейшем, то можно показать ребенку тень, и чтобы ребенок по этой тени нашел уже картинку. И игра «Найди заплатку». Ребенок должен найти на каком-либо изображении недостающий элемент. Также показываю, и они у себя на столе ищут этот недостающий элемент. Игра «Нарисуем солнышко и дождик». Игра с лентами. Я предлагаю детям взять ленточки. Это либо желтый цвет или синий. Показываю им карточки с изображением солнышка. Они показывают движение одновременно двумя руками, рисуют в воздухе солнышко. Когда показываю карточку с изображением тучки с дождиком, дети одновременно делают движение, как будто бы капает дождик. Предлагаю сейчас вернуться к опросу родителей и педагогов и посмотреть еще раз на те ответы, которые представлены на экране. Можно ли сказать, что тот прием, который я вам сейчас продемонстрировала, может быть универсальным для удовлетворения всех ожиданий? Я считаю, может. Флеш-карты позволяют развить в детях внимание, быстроту реакции, умение переключаться с одного вида деятельности на другую, а также флеш-карты являются универсальным средством для развития межполушарных связей у детей, что в свою очередь позволит детям быть успешнее во всех сферах жизни, в том числе и в школе, если даже ребенок не продолжит заниматься ментальной арифметикой дальше. Результат применения флеш-карт – это формирование у детей быстроты переключаемости внимания. Дети стали быстрее воспринимать и выполнять данную взрослым инструкцию, тем самым удерживая алгоритм действий. Данные заключения мы вывели в результате наблюдения за детьми в свободной деятельности, а также в ходе организованной деятельности. Но у нас остались еще и красные сигналы, которые будут поводом для моей дальнейшей работы и идей. Спасибо за внимание. Спасибо, Татьяна Анатольевна. Коллеги, вопросы есть? Можно я сначала на правах председателя вам задаю вопросы? Первый вопрос. Вы учились ментальной арифметике? Я проходила курсы повышения квалификации. Хорошо, замечательно. Второй вопрос. Флеш-карты, которые вы нам представили, можно к ним вернуться еще раз? Которые со счетом? Да. Ну, не знаю, любые, какие вы Просто представляете. тут они двух видов. Ну, любую откройте. Какие у вас флеш-карты? Вот если вы учились, то тогда выделите основу ментальной арифметики с детьми дошкольного возраста, начиная с 4 лет. Мы говорим о левом и правом полушарии, правильно? И о межполушарных связях. Да. Вот. Вот выделите основу специфики флеш-карт, предположим, и счет абакус. Да? Ну да, получается, ментальная арифметика, эти флеш-карты применяются в ментальной арифметике в виде косточек. Когда ребенок считает на воображаемом абакусе, он представляет у себя в уме абакус, то есть представляя... То есть не объясняйте смысл, в чем? У ребенка развивается внимание, мышление. Нет, самый главный смысл в ментальной арифметике в чем? Ребенок используя счет абакус. Ребенок становится успешным. Нет. У него появляется мотив к обучению. Нет. Развиваются межполушарные связи. Математическая операция какая формируется? Счет в уме. Совершенно правильно. Теперь флеш-карты. То есть какое полушарие на счетах абакус развивается? И сущность ментальной арифметики в чем тогда? В основном, в целом, ядро в чем, раз устный счет развивается в уме?
Ну, флеш-карты помогают... Нет, не флеш-карты, еще раз. Сущность развития, применения счета Абакус для развития ребенка. В чем сущность? Сама задача, цель в чем? Ну, развить межполушарные связи. Они не развиты, что ли? Ну, не Зачем тогда совсем. счета Абакус? Помогает, потому что Абакус развивать именно оба полушария, взаимодействие двух полушарий. Хорошо, ладно. А флеш тогда? Флеш для чего? Флеш — это быстрота, реакция, быстрая. То есть флеш в переводе с английского — это быстро, это вспышка. Ребенок должен молниеносно перевести с одного действия на другое. То есть каждый раз я показываю им карточки, и они должны быстро поменять, ну, там, движение, например, если это карточки с движениями. Покажите чистую флеш-карту с ментальной арифметики. Вот чистую флеш-карту. Так, хорошо. Сущность и принципы ее работы с точки зрения формирования межполушарных связей. Вот именно самой флеш-карты. Флеш-карта помогает, мы же, когда начинаем работать в ментальной арифметике, у нас есть ментальные карты. То есть мы представляем, вот у нас перед нами ментальная карта, и мы мысленно передвигаем косточки на то, что готовит ребенка считать на воображаемом абакусе. Получается, то есть в уме? В уме, да. И флеш-карты нам помогают лучше запомнить числа на абакусе. Следовательно, работают оба полушария. Да. Совершенно правильно. Таким образом, если мы рассматриваем взаимодействие между применением абакуса и флеш-карт, да, соответственно, абакус работает на правополушарную составляющую, Да. то бишь, да, а флеш-карта на левую. Таким образом, обеспечивается при единовременном действии, да, взаимодействия этих двух наглядных, которое одно, да, рассматривается и как бы накладывается на другое, таким образом возникает межполушарное взаимодействие, и оба полушария задействованы, следовательно, интенсивнее идет развитие мышления ребенка. Это первое. Следующие карты покажите, пожалуйста, какие вы еще используете. Ну вот, например, вот у меня вот здесь вот есть. Ну, давайте лото посмотрим. Ну вот, например, вот такие вот флеш-карты. Это для чего карты? Эта карта, мы, получается, с детьми перед тем, как начать нашу игру, мы обговариваем с ними движения, которые мы будем делать по флеш-картам. Например, вот я показываю, там какая-то цифра 2, на ней нарисованы котята. Что мы будем делать на эту карту? Ну, мяукать. Или, например, лягушки, число 3. Что мы будем делать? Прыгать. И я показываю детям карточки, вот они представлены на экране, это фотография. То есть дети должны быстро среагировать на карточку, что они будут делать. Например, число 4, они должны прыгать. Дальше показываю другую карточку. Они Это как влияет на развитие межполушарного? Способствует, сейчас скажу, то есть взаимодействие происходит, ребенок сопоставляет карточку с движением, то есть и у него одно полушарие отвечает за то, что он видит, а другое полушарие получается, что он должен соединить карточку и движение. Ладно. Дальше еще покажите карточки. То есть вот это вот, получается, вот это дидактические игры, то есть конкретно. Конечно. Еще лото, понятно. Лото уже мы даже не обсуждаем дальше. Так, а вот это что такое у нас? Коллеги, вопросы? Это что? Вот это верхние карточки, это что? Где варежка? Да, что это? Ну, получается, ребенок смотрит и должен, я показываю ему варежку, полностью закрашенную. Что, на какое развитие направлена эта карточка? Скажите, пожалуйста, Татьяна Анатольевна. Логика. Дидактическая игра, да? Классическая дидактическая игра дошкольного возраста. Татьяна Анатольевна, вы вот верно заметили, что обучение ментальной арифметикой – это сейчас модное явление. А вот стоит ли вот это модное явление вносить в детский сад, в работу с дошкольниками?
Ведь те психические процессы, о которых вы сегодня говорили, которые там развиваются активно, в том числе и полушария, ведь всю жизнь, десятилетиями, сотнями лет развивали шахматы и шашки. Ну, ментальная арифметика сейчас стоит на уровне шахмат. То есть как бы она не хуже. Это заниматься ментальной арифметикой, это наравне с тем, как заниматься шахматами. Но это модное явление. Модное. Если существуют программы, адаптированные, созданные специально для обучения детей шашкам, шахматам дошкольного возраста, есть ли прям такая необходимость острая вносить туда ментальную арифметику? Ну, я считаю, что можно. Ну, детям это интересно. И работать на абакусе им очень интересно. Играть, ну, это с точки зрения детей. Также мы играем в различные игры с флеш-картами. У нас множество упражнений кинезиологических. То есть мы играем с мячом. То есть им это интересно. Но с мячом мы и на занятиях по физкультуре играем, Ну, и понятно. на прогулке. Но не Так совсем, ведь? может быть, так играете, как играем мы, со стороны вот именно кинезиологии, вот, то есть именно кинезиологических упражнений. То есть мы подкидываем их, одновременно 2 мяча, ну, то есть развиваются межполушарные связи. То есть ваше основное все же направление, вы на этом настаиваете, это межполушарные связи. Развитие внимания, межполушарные связи и переключаемость детей с одного действия на другое. И все это обеспечит успешное обучение ребенка в школе. Я считаю, что да, что это обеспечит. Ну, это спорный вопрос. Мое возможно. субъективное мнение. Спасибо. Диана Анатольевна, скажите, пожалуйста, вы, ну, наверное, если вы занимались этим вопросом, да, вы же изучали в любом случае. У меня как бы 2 вопроса к вам. Вы скажите, пожалуйста, кого можно посмотреть из авторов, кто у нас, ну, как сказать, такую хорошую базу научную, теоретическую подвел под ментальную арифметику именно для детей дошкольного возраста? Ну, могу сказать, что Татьяна Владимировна Черниговская, она занимается именно изучением детей дошкольного возраста, что она является инициатором, что у ребенка развиваются межполушарные связи. И если ну, немножко забегать вперед, она даже будет сейчас планирует проводить работу по введению ментальной арифметики в школе. То есть она видит эффективность ментальной арифметики. А что это за автор? Кто она такая? Татьяна Владимировна Черниговская, она работает в центре мозга. В институте, простите, пожалуйста, в Вы институте. Про Черниговскую говорите, да? Про Черниговскую. Ага, хорошо. То есть она прям методику изложила именно по... Исследования, да, она проводила. Нет, не исследование, именно методика работы с детьми дошкольного возраста по ментальной арифметике. Потому что в научном мире это неизвестно, поэтому я вас и спрашиваю. Да. То есть это еще находится на стадии вот исследования. Угу. Так, и второй вопрос. Значит, ну как бы многие психологи говорят, что ментальная арифметика в принципе не дает того эффекта, который должен быть для развития, в том числе и межполушарного взаимодействия, для развития интеллектуальных способностей. Потому что есть такие, ну, я говорю, если вы этим вопросом интересовались, вы должны, ну, понимать. Вот как бы скажите нам, пожалуйста, ну, сторонников, противников вот этого подхода, ну, кого вот с кем вы познакомились там в теории, в практике. Потому что есть кто очень негативно относится к ментальной арифметике, считает, что в дошкольном возрасте ее не должно быть, и в начальной школе тем более. Поэтому вот как бы, да, вот. Но в России сейчас нет, кто вот сторонники. То есть это за рубежом, вот Кимика Каванна в Японии, она проводила исследования на детях. То есть она им давала определенные задания, дети их выполняли, а когда она одевала специальное устройство на голову, да, шапочку, то она видела, что когда должно, и дети считали вот именно на абакусе, и видно было по исследованиям, что правое полушарие, оно не должно было развиваться, но за счет вот этого вот счета оно как бы получается развивалось, ну и как бы и наоборот. То есть то, что должно отвечать за правое полушарие, отвечало левое, а за что отвечает левое полушарие, получается
Татьяна Анатольевна, спасибо, потому что этот вопрос такой очень дискуссионный. И вы знаете, вот может быть на будущее, потому что вы педагог молодой, может быть, это вам будет интересно. У нас как бы в России есть и развивается такое направление, как STEM-образование. Не знаю, слышали, не слышали, это не суть важна, да, сейчас. И там есть в одном из модулей, ну, там модульная такая программа, у нас тоже есть инновационные площадки свои, и там в одном содержании одного из модулей как раз вот вносится абакус. Но абакус вносится именно для свободного выбора детьми, то есть педагог специально не обучает этому. Поэтому вдруг Ухта, она как бы позиционируется как инновационная площадка по инженерно-техническому творчеству, но я думаю, вы это знаете, весь муниципалитет ухтинский, может быть, это вашему детскому саду будет интересно, STEM-образование. Посмотрите в этом направлении, может быть, вы не будете заниматься только ментальной арифметикой, не делать из нее панацею, а немножко просто посмотрите шире, потому что детки маленькие. То есть это вам надо, знаете, сколько обосновывать, что ментальная арифметика нужна вот для них. Вы как практик пока вот к нам вынесли здесь свою находку, но если бы мы вот сейчас у нас было больше времени, больше возможностей, и мы бы стали разбираться, то много белых пятен бы мы с вами обнаружили. Да? Поэтому посмотрите, если как бы дальше в этом направлении будете двигаться, вам надо очень хорошо в этом разобраться. Хорошо, спасибо большое. Спасибо большое. Так, мы приглашаем к демонстрации своей педагогической находки Марию Сергеевну Парфенову, воспитателя детского сада номер 2, село Обьячево, Прилузского района. Тема «Чудо природы Мань-Папунёр». Поддержим. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Добрый вечер, уважаемые жюри, члены жюри. Развитие ребенка ведь уже с малых лет невозможно без нравственно-патриотического и этнокультурного воспитания, которое, начиная с привития любви к малой родине, закладывает основания всестороннего развития личности и будущего гражданина. Именно поэтому я хочу вам представить мою педагогическую находку. Это знакомство детей, коллег, родителей с памятником природы нашей любимой республики, это Мань-Папунёр. Цель которого сформировать чувство патриотизма и любви к своей родине. Детский сад, в котором я работаю, имеет статус муниципальной методической площадки «Дошкольник юный гражданин» по гражданско-патриотическому направлению. И на сегодняшний день, к столетию Республики Коми, в садике у нас в детском саду очень проводит много мероприятий именно по патриотическому воспитанию и к столетию Республики Коми. Я не Коми, я приехала с города Кирова, я переехала сюда несколько дней назад, у меня здесь появилась любимая семья, любимая работа. И когда я сюда переехала, меня очень заинтересовало, а что же есть такое интересное в республике? Какие-то необычные места, может быть, какие-то необычные там природные явления. И я начала изучать, прям так изучала. И оказывается, в республике Коми очень много интересных и необычных мест, интересных и необычных достопримечательностей. И когда я пришла работать в детский сад, то я тут увидела проблему, что дети моей вот группы, они как бы очень мало знают о республике Коми, даже элементарно о своем любимом селе. Но с таким удовольствием рассказывают об отдыхе в Крыму, о отдыхе там на Черном море, в Турции. И я думала, как же мне начать решать эту проблему. Поначалу я долго думала. Потом я обратилась в наш краеведческий музей. Они мне и послушала там беседу о значимых арт-объектах нашего села Обьячево. И с детьми провела этот проект, который назывался «Мое село». То есть мы знакомились с детьми, какие у нас там есть интересные и необычные места. И вот заключительным итоговым мероприятием стала фотовыставка детей именно на фоне наших достопримечательностей нашего села.
А я все тем временем продолжала изучать республику. И с большим восторгом узнала, что республика-то, оказывается, известна даже на всю страну своей уникальной природой. А как оказывается, здесь много интересных и неповторимых мест. А я тем временем продолжала дальше изучать. И углубилась совсем в чудеса природы, именно чудеса природы Республики Коми. И нашла то, что я хочу, во что я хочу углубиться. Это Мань-Папунёр. И, конечно же, хотела рассказать о нем своим воспитанникам. И первый этап, с которого я подошла к детям, это был первый этап. А вы хотите узнать, что это такое? И когда дети проявили интерес, они сказали да, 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 и я начала после этого продолжать свою исследовательскую деятельность. Следующим этапом моей работы было, вот мы тут рассматривали, когда я подошла с вопросом спросить, хотите узнать? Они как бы заинтересовались, я увидела у них в глазах столько вопросов, и мне им захотелось это рассказать. Следующим этапом у нас была полочка умных книг, где мы вместе с родителями и детьми приносили книжки в наш уголок, пополняли их информацией о республике, интересными изображениями, какими-то картинками о республике. Далее местонахождением этих столбов мы работали по географической карте. Мы флажком отметили, что эти столбы находятся в Троицко-Печорском районе, отметили, что где мы живем, село Объятчево, какое расстояние до этих столбов, если они захотят, например, их в дальнейшем посетить со своими родителями. Через различные виды детской деятельности предполагается развитие интересов детей, любознательности и познавательной мотивации. И я включила все образовательные области. Например, на физическом развитии мы превращались в скалолазов. Перед собой представляли гору и покоряли вершину с инструктором и со страховкой. На музыкальном занятии мы, например, закрывали глазки и слушали звуки природы, как будто мы находились рядом с этими столбами, рядом с этой горой. На следующем этапе я создавала условия для возникновения интереса детей посредством рассматривания иллюстраций, фотографий и видеоматериала об этих столбах выветривания. И мы с детьми с удивлением рассматривали каждый столб, ведь они такие разные. И интересной ситуацией общения стала игра «Говорящие находки», где ребята давали название каждому столбу, и у нас таким образом развернулся очень активный диалог. Следующим этапом у меня было, откуда же появились, я подошла к вопросу, откуда же появились эти столбы. И я обратилась в Институт биологии Коми научного центра, чтобы в своей работе опираться именно на научные факты. Оказывается, раньше на месте этих столбов были огромные горы. Я также начала думать, как же мне детям дать объяснение тому, как появляются горы на нашей земной коре. Как дать детям почувствовать, что земная кора все время находится в колебании. И выход этой исследовательской деятельности я нашла в использовании вафельных полотенец. Именно вафельных, потому что они имеют шероховатость. Мы с ребятами раскладывали на столе вафельное полотенце, ручками их трогали, обводили, и таким образом мы как бы превращались в исследователей. Мы начинали эти полотенца немножко начинали собирать складками, и таким образом у нас получались горы. Следующий вопрос был у меня такой, а как же на месте этих гор образовались столбы? И я проводила развивающую деятельность на основе научных фактов природных явлений. Природные явления, там ветер, снег, дождь и град, они сделали свое дело, и мягкие горные породы, они распались, а твердые сланцы остались. Также использование модели для группировки природных явлений сочеталось с проблемными вопросами. Я ребятам задала такой вопрос, а человек может быть разрушителем? И мы очень долго с детьми думали и пришли к такому выводу, что человек может быть разрушителем, но не самой горы и не самих столбов, а окружающей природы в целом. И по этому поводу было проведено цикл занятий о бережном отношении к природе, а также мы с детьми узнали, что такое бросовый материал, почему некоторые бросовые материалы называют второсырьем, и что из этого бросового материала что-то можно интересное придумать, сделать. Вся наша работа сопровождалась продуктивной деятельностью,
лепка, рисование. И итогом огромной моей исследовательской работы стал изумительный макет, сделанный из бросового материала, как мы с детьми и обсудили уже до выше. Я хочу один Мы этот столб сделали из бросового материала. Это коробка обклеена самоклеющей бумагой. Внутри пластиковая бутылка. Она смята. В коробке вырезан круг, вставлена дном вниз, пробка закручена, чтобы он был устойчив и держался. И любимое тесто. Мы его покрасили в гуашь и таким образом облепили. И у нас получился вот один из таких вот столбов. Что мы сделали. Данная моя находка могла заинтересовать не только моих воспитанников, но и коллег, родителей. Они очень поинтересовались, что это такое, вы такое интересное там делаете, изучаете, расскажите нам. И вот как бы я поделилась с ними, и они познакомились с этим интересным чудом природы. Этот макет я на время унесла пока в наш краеведческий музей, потому что там проходит выставка, вот, посвященная столетию Республики Коми, и даже получила предложение выступить с беседой об этом уникальном, чудесном чуде природы нашей республики представителям клуба ветеранов. Так что у меня еще впереди еще одно серьезное испытание идет. А в завершение я хочу сказать, что история страны начинается с изучения истории родного края. И я считаю, что проведена огромная работа, получено много знаний и интересных фактов как для себя, так и знания моим воспитанникам я тоже дала. И я считаю, что знакомство детей с чудом природы, как Мань-Папунер, это моя педагогическая находка. А еще у меня появилась мечта побывать в этом месте вместе со своей любимой семьей. И как бы сделать, знаете, такой итог. Я почувствовала, я прожила, и я хочу теперь туда поехать. Спасибо за внимание. Спасибо большое, особенно за такое заключение, очень интересное. Спасибо большое. Коллеги, вопросы, пожалуйста, членов жюри. Мария Сергеевна, один вопрос. Как вы думаете, детям дошкольного возраста вот знакомство с так называемым чудом природы через рассматривание картин, ваши разговоры, беседы и так далее, насколько они для них будут доходчивы в отношении их представлений? Вот правильно вы вначале в самом сказали, когда детей вы спросили, где вы были, что вы знаете о своем селе, они вам рассказали именно о том, где они были. Черное море, Турция, они получили опыт общения. Вот здесь вы как себе представляете, какой опыт общения дети могут получить с данным там памятником или национальным памятником природы, не побывав там? И вот через вот эти общие представления, которые вы пытались для них донести через там лепку и так далее, насколько они осознанны у детей, насколько вот общие представления углубились о данном памятнике? Они же тоже в Москве. Мы им все через наглядку, через видеоматериал, через картинки. И таким же образом я и хотела до них донести, что вначале же я спросила, а вы хотите узнать? Я им принесла такие карты, красивые картинки. Они сказали, да, что это такое интересное, мы хотим. Да, Нет, смотрите, чувственная природа познания, она заложена в каждом ребенке. То есть им важно потрогать, понюхать, помять и так далее. Почему ребенок-дошкольник, он такой, знаете, разрушитель? А потому что вот эта чувственная природа, она срабатывает в ребенке. Другим способом он опыт не получит.
И вот здесь, конечно, бы хотелось, чтобы дети ощущали, да, то есть я вас не призываю вести детей на эту экскурсию, да, забрасывать их в горы и так далее. Просто, может быть, рассмотреть более приземленное в отношении детей то, что близко им, близко их опыту, и то, что их окружает непосредственно, находясь в их родном селе. То есть вот как-то немножко, чтобы вы ну, как бы задумывались, вы начинающий педагог, да, вы как бы еще, может быть, ищете себя, вы ищете как бы то, что вы здесь вот как бы в Республике Коми недавно и так далее, да. Вот видите, у вас позыв-то был «я хочу», меня интересует», «я предложила», «моя мечта». То есть вот все исходит от педагога. Хотелось бы, конечно, чтобы в центре внимания был ребенок. У нас такая ситуация произошла. Мы только терминальчик, когда мы это принесла, мы их рассмотрели, и дети вечером пошли домой. Утром приходит одна мама и говорит: Мария Сергеевна, что вы там, какие столбы вы там рассматривали? Я говорю: вот эти столбы наши знаменитые, мать Папунер. Даже родители некоторые не знают наши чудеса природы. И я хотела через детей донести до родителей, чтобы они как бы знакомились, ведь тоже им надо, ну не то, что надо, а, наверное же, интересно им знать, в какой республике они живут, что у вас здесь интересного. Вот, например, когда я жила в Кирове, для меня не доносили этого интересного, что у нас там есть в городе Кирове. А я хочу как бы донести до детей, чтобы они уже знали, что не только нефть, газ и уголь есть в нашей республике, да, но еще есть вот такие уникальные чудеса, которые вот прямо вот захватывают, когда они куда-то там поедут, вырастут, запомнят это, да, узнают, поедут, например, в этот же Крым, там, в Турцию, они будут знакомиться, ты откуда, там, я из Самары, а я там с республики Коми, ну что там у тебя? Они там сказали в общем, да, ну, Самара, кто из Самары в общем, а это сказал: а представляешь, у нас... Возраст детей какой у вас? Старший возраст. Старшая дошкольная группа. Да. Представления формируем о селе, о родном городе, расширяем эти представления о республике и так далее, да, то есть мы должны понимать, какой охват и какая система, да, ознакомления с окружающим у детей должна быть выстроена вами в отношении представлений детей. На этом я не закончила свою, как бы... Все понятно, спасибо. Я решила и дальше пошла работать. У меня комментарий, наверное, Мария Сергеевна. Вот знаете, я даже не знаю, говорить вам это или не говорить. Ну хорошо, я тогда сначала спрошу, вопрос задам вам такой. Скажите, пожалуйста, вы живете в очень прекрасном селе Объячево, да, старинное село, великолепное село. Дети вашей группы, какие объекты в Объячево знают, ценят, любят? Куда вы с ними ходите? Наш краеведческий музей. Мы ходим в объекты, ну как бы традиции, достопримечательности. Соленый источник, да. Еще куда вы ходите? К памятнику вечному огню. Ну давайте, может быть, тогда не сделанное руками человека, я уточню, да? А может быть, созданное, сотворенное природой. В том-то дело, что у нас там опять же таких нет. Откуда вы знаете? Вот. Это я к вопросу о том, что, может быть, сначала следует посмотреть, что у вас там есть, в Прилузском районе, в Объячево, какие интересные природные вот такие моменты, которыми можно любоваться, восхищаться, ездить, ухаживать за ними и так далее, и так далее. Да? Ну и здесь маленький такой мой комментарий. Вот я слушала вас, и знаете, вот когда говорят, что дети являются объектами педагогического воздействия, но вот, к сожалению, ваш опыт, он только еще раз проиллюстрировал, как дети являются именно объектами того, что хочет взрослый. Вот, к сожалению. Поэтому, я не знаю даже, вот я посмотрела даже образование ваше, вы педагог-психолог. Поэтому здесь, ну вот как-то, я не знаю, пересмотрите свою вот эту позицию. Дети не обязаны делать то, что хочет взрослый, даже если это педагог. Они не обязаны это делать. Да, вот как бы, если мы говорим об уважении к ребенку, то в первую очередь уважение проявляется в том, что мы предоставляем ему право выбора как минимум. Хорошо? Хорошо. Мария Сергеевна, у вас, мне очень идея ваша понравилась. Я знаете, почему скажу? Я сама к своему стыду узнала про Мань Папунер, когда поехала за границу.
И люди, которые знают, что такое представление ЮНЕСКО, они рассказывали мне, что есть у меня в республике. И именно поэтому здесь, может быть, вот в этот момент я не соглашусь со своими коллегами, потому что если мы вспомним Жюль Верна, который писал о дальних странах, которые только являются первой ступенькой к тому, куда поедет, пойдет, поплывет ребенок. Мань Пупунер – это очень труднодостижимый, скажем так, вот точка, труднодостижимая, действительно. Это почему, может быть, многие люди у нас не знали об этом? Потому что сейчас организуются экскурсии, да, на вертолете, но это очень дорого. Это недоступно 95% людей, да, сейчас пока в нашей республике. Поэтому очень многие туда дойти не могут, да, то есть сейчас это действительно это дорогой туризм. Вот, ну, может быть, кто-то благодаря вам вот такой шажок сделает. Вот. Ну и то, что инициатива ребенка, это тоже очень важно, конечно, да, сейчас в наше время. Вот. Это действительно верно, да, так и есть. Здесь вот вам надо прислушаться. Вот. Мария Сергеевна, мне очень отрадно то, что вы так развиваетесь, вы полюбили новую родину, да. Вот. Но в то же время я хочу вам дать толчок для того, чтобы вы полюбили наш Коми-край еще больше. Если посмотреть на вашу презентацию, скажите, пожалуйста, что из себя представляет вот этот орнамент? Это не коми-орнамент, это просто Нет, украшение, это да. не коми-орнамент. И если вы любите, собираетесь и как-то развиваться в нашей республике, да, то следующий толчок вам – это изучение коми-орнамента, что очень доступно детям дошкольного возраста. Ну, параллельно мы изучаем это, да, мы начинаем его рисовать. Если мы Начинаем говорим, то вот культура коми должна просачиваться везде. Всё, Да? я поняла. Мгм. Хорошо. Спасибо. Замечательно. Можно я в заключение скажу? Коллеги, еще есть вопросы? Я в заключение хочу сказать, я вас хочу поддержать. Вот по-хорошему. Почему? Потому что, во-первых, мне очень нравится макет. Макет – это замечательно. Вообще макет как наглядное средство, да, оно, в общем-то, ну, пусть как бы вот, я не знаю, там оно приближено к реальности, либо нет, но макет – это такое наглядное средство, которое позволяет, в общем-то, что-то увидеть, да, воочию, и, наверное, это неплохо. И потом все-таки макет вы делали вместе с детьми, я так понимаю, да, поэтому, конечно, какая-то деятельность для них была интересной в этом плане, да, вот. Думаю, что это оставит след в умах детей, вот как бы, пусть, может быть, не с точки зрения там, да, а с точки зрения природного явления вообще, что у нас такое природное явление, оно, в общем-то, есть, да? Вот, и это как бы неплохо, на мой взгляд. Особенно линия макетирования, она всегда поддерживается, вот, рельефного какого-то ландшафтного представления, да, о том, что есть это хорошо. Но мне бы что хотелось вам пожелать? Ну, во-первых, очень много вообще наглядных средств, в том числе интерактивных, разных сегодня, да, справочников, энциклопедий, детских каких-то интерактивных мультфильмов, которые показывают вообще, как образовались горы. Поэтому, наверное, вот как бы ваш прием, он не совсем, наверное, интересен, да, в плане вот образования гор. Наглядно показать, а прямо вот здесь и сейчас. Да, но это немножечко не то, да, вот все-таки мне кажется, что ребенок, он с точки зрения науки должен увидеть, как все-таки, да, это произошло, наверное, это более правильно, да, вот моя такая ремарочка, наверное, для вас, чтобы вы понимали, что все-таки очень много в арсенале уже есть всего, да, всего очень много для того, чтобы детям показать с точки зрения научных фактов. Ну, и не имею в виду, там, не привлекаю вас показывать научно-популярные фильмы, но очень много для детей уже создано на сегодняшний день, да. И поэтому понятие того, вот как это происходило, наверное, это вот важно, и это можно было бы подобрать, да, вот в этом плане. Ну, в целом, что хочется пожелать, конечно, раз вы уже на земле Коми, правильно коллеги говорят, надо изучать те ближайшие природные, да, уникальные места, которые есть, близкие, далекие и так далее. Это для вас такая перспектива, наверное, в будущем. Да? Да. Поэтому, ну, желаем вам дальше двигаться в этом направлении, любить природу нашего родного края, вообще наш родной край. Поэтому всего вам хорошего. Спасибо большое.
Уважаемые коллеги, мы на сегодня наше конкурсное мероприятие «Педагогическая находка» завершили, с чем вас и поздравляю, всех, кто до конца с нами был. Да? Всех мы вас благодарим, рады, что у нас такое, в общем-то, сложное, наверное, да, конкурсное испытание, как «Педагогическая находка», сегодня завершено на, в общем-то, неплохой такой позитивной ноте. Мы всех вас ждем завтра здесь, в этом зале, на еще более сложном испытании, таком как мастер-класс. Всем вам желаем подготовиться, ну, отдохнуть сначала, конечно, потом подготовиться и, безусловно, еще более интересные вещи нам продемонстрировать. Спасибо всем большое. На сегодня все.